Уважаемые коллеги, доброе утро. Позвольте вас поприветствовать на уже пятой нашей конференции, посвященной проблемам кардиоанестезиологии. Современные стандарты в кардиоанестезиологии от науки к практике. И мы надеемся, что та научная программа, которая сделана была благодаря членам программного комитета, вам понравится, и вы будете иметь возможность не только получить новые знания, но и пообщаться в неформальной обстановке. Сегодня вечером после окончания научной программы отсюда пойдут автобусы, будет фуршет в курорт-отеле «Сосновка». Значит, кто хочет, то есть может взять для лекции на английском, там есть наушники для синхронного перевода. Ну и, в общем, наверное, то есть пока все. И я хотел бы слово для приветствия предоставить директору нашего института Александру Михайловичу Чернявскому. Пожалуйста, Александр Михайлович. Дорогие коллеги, друзья, по-другому к анестезиологам, наверное, и обращаться нельзя, наверное, да, потому что, как известно, половина успеха лечения пациентов, она лежит на ваших плечах. А вторая половина проблем в реанимации – это хирургические проблемы, да, которые, как правило, приходится решать анестезиологам и заставлять хирургов исправлять те недочеты, которые произошли во время операции. Это мировая статистика, от этого никуда не деться, и глаза на это не надо закрывать, поэтому мы с особым трепетом и благоговением всегда относимся к нашим коллегам, которые берут на себя труд обеспечить такие достаточно серьезные и травматичные вмешательства. Я хотел бы вам пожелать, тут я вижу сам много и знакомых лиц, которые я впервые вижу. Я хотел бы, чтобы эти дни у вас прошли в хорошей, творческой, дружеской обстановке, чтобы вы днем плодотворно поработали, вечером хорошо отдохнули, но еще и ночь впереди, сейчас прекрасные осенние дни, прекрасная погода. И те, кто, я не знаю, где кто живет, если кто-то живет в Сосновке, там прекрасный такой сосновый бор, прекрасный воздух, и там за 2 часа высыпаешься, как будто ты всю ночь проспал, и есть возможность вечером там погулять, посмотреть на звезды, будет прекрасная погода. Вы ее привезли с собой, своей теплотой, своим дружелюбием, своим творчеством. Я желаю вам успехов в эти дни и хотел бы, чтобы вы запомнили эти дни надолго, и, по крайней мере, на год. А через год мы снова с вами встретимся. Спасибо вам. Уважаемые коллеги, давайте начнем наше заседание. Просьба к докладчикам, лекторам придерживаться регламента, чтобы нам уложиться в срок. И позвольте представить первую лекцию первого лектора Филиппа Деверо из Канады, который прочитает лекцию на тему «Субоптимальные исходы миокардиального повреждения после некардиохирургических операций. Врачи могут и должны сделать больше». Dobre otre. I'm sure I messed that up, but good morning. It's a great pleasure to be in Russia for the very first time. I've had the great pleasure of working with Vladimir and a number of colleagues throughout the last 3 to 4 years, and it's been a great first part of a trip to Russia. So very much looking forward to spending some time with all of you the next couple of days, and also for those who are in the POISE 3 trial. We have an investigator meeting on Sunday. Okay, let me jump into this. So the goals of my presentation is that I'm going to talk to you about the prognostic relevance of troponin elevation after non-cardiac surgery. I'll then talk about the concept of myocardial injury after non-cardiac surgery, which we call MINS. I'll talk about the diagnostic criteria, the prognosis, and the management of MINS.
And then I'll finish by talking about whether or not physicians should measure troponins in patients after non-cardiac surgery. Worldwide, over 200 million adults undergo major non-cardiac surgery every year. And surgery can both improve and prolong the duration and quality of life for patients. And we should never lose sight of the importance of surgery and the benefits patients get from surgery. At the same time, non-cardiac surgery is associated with hemodynamic compromise, hypercoagulability, inflammation, sympathetic stimulation, and bleeding. And all of these things predispose patients to ischemic injuries. Large prospective cohort studies of patients undergoing non-cardiac surgery have focused on specifically myocardial injury, and they inform the prognosis of the relevance of troponin elevations after surgery. The VISION study was one of its primary objectives was to inform the relationship between perioperative troponin measurements and mortality at 30 days after surgery. This was a prospective cohort study of a representative sample of over 40,000 patients. I mean representative in the sense that all centers had to recruit representative patients having both elective and urgent emergent surgery, day and night surgery, weekday and weekend surgery. There was sampling strategies to ensure that if they could not recruit all patients in a continuous fashion each week. We included all patients who were age 45 or greater undergoing an inpatient non-cardiac surgery. So we weren't selecting out just high-risk patients, and we weren't only focusing on low-risk patients. We wanted to understand in a global context what was happening in terms of people having non-cardiac surgery. We had 28 centers in 14 countries. They came from North and South America, Europe, Asia, Africa, and Australia. All patients had a troponin T measured 6 to 12 hours after surgery and day 1, 2, and 3 after surgery. We used an iterative Cox proportional hazard models to try to establish were there thresholds of troponin that were associated with 30-day mortality. A challenge that exists with troponins is that most laboratories have arbitrarily adapted the universal guidelines which recommend to use a 99th percentile of troponin as being abnormal. Now, the 99th percentile is determined by taking healthy and happy patients age 40 to 50 that are walking around and measuring troponin. There is a big leap of assumption that we're assuming nature knew we would use the 99th percentile and that we wouldn't use the 97.5 or we wouldn't use the 98.324, and we wanted to avoid an assumption of what was the abnormal threshold and undertake a big study where we could use advanced statistics to determine were there cuts with troponin where risk was really changing independent of other factors known to influence risk at 30 days. These are the first results we published from VISION. This was published in JAMA about 5 years ago, and it's looking at the association between the non-high sensitive troponin T and 30-day mortality, adjusting for preoperative and surgical variables. Now, with the non-high sensitive troponin T, labs would tell you that a value of 0.04 or greater is what is abnormal. And what we found was that a value of 0.01 or less appeared to be what was the reference range. And if that was your peak troponin after surgery, your risk of death was 1% at 30 days. 0.02 independently altered the probability of death at 30 days, and the risk of death went up to 4%. The next threshold we identified was 0.03 to 0.029,
and the risk of death then jumped to 9%. And the final threshold we identified was a value of 0.3 or greater, and the risk of death at 30 days jumped to 16%. We next undertook, in the second part of the study, just over 22,000 patients, we measured high-sensitive troponin T. We knew the world was moving to high-sensitive assays, and so we switched to the high-sensitive assays. And here, once again, we're undertaking an iterative process with Cox proportional hazard models to figure out what thresholds truly were independently altering the probability of death at 30 days. We a priori made a decision that it would have to have a hazard ratio of 3 or greater and an absolute risk of death of 3% for 30-day mortality for us to accept it as a prognostically important independent threshold with high-sensitive troponin T. Now, I can explain the process of how we decided on a 3% risk of death, an adjusted hazard ratio of 3%, but basically we included a lot of people working in perioperative medicine, a lot of epidemiologists, and we wanted to get a threshold below which it would be hard for people to ignore the importance of that event because of its substantial impact on mortality. Here's what we found. So a high-sensitive trop T of 5 or less appeared to be what was normal, and if you had that as your peak postoperative troponin after surgery, your risk of death is 1 in 1,000 at 30 days. The next threshold we identified was 5 to less than 14. This had an adjusted hazard ratio that met our criteria. The adjusted hazard ratio was 3.7. It was highly statistically significant. However, the absolute risk of death was only 0.5%. It didn't meet our threshold. The next threshold we identified was 14 to less than 20. The adjusted hazard ratio was a 9-fold increase in the probability of death. However, once again, the absolute risk of death did not meet our criteria. It was a 1% absolute risk of death. The threshold of 20 to less than 65 is when we first established meeting our overall criteria for prognostic impact. The absolute risk of death was 3%. The adjusted hazard ratio was a 23-fold increase in the probability of death. 65 to less than 1,000 was the next threshold we identified. 9% probability of death, adjusted hazard ratio 70. And the final threshold we found was 1,000 or greater for the peak troponin after surgery. The risk of death jumps to 30%, so about 1 in 3 patients will die in a 30-day period if that is their peak troponin after surgery, with an adjusted hazard ratio over 200. We then undertook, in the high-sensitive troponin assay, we also, in half the patients, measured a preoperative troponin. And we looked at change in troponin values. And we also did an iterative Cox proportional hazard approach. And we found that a change of 5 or more in the high-sensitive troponin increased the probability of death at 30 days with an adjusted hazard ratio of almost 5 and an absolute risk of death of 3%. So based on these analyses, we defined an elevated postoperative high-sensitive troponin T as 20 to less than 65 with a change of 5, or just a value of 65 or greater. Now, at 65, we didn't require a change of 5 because there was a high risk of death. Almost all patients had a change of 5 or greater, but a few patients didn't get a second measurement because they died very quickly and were obviously having bad events, and we didn't want to exclude those patients. This is a meta-analysis we published looking at, beyond 30 days, what is the impact at 1 year? And this is patients who have an elevated troponin after surgery. What is the associated risk of death at 1 year compared to if you didn't have an elevated troponin after surgery? And what you can see is there's a 6-fold increase in the probability of death. This comes from a study from Switzerland of 2,000 patients undergoing non-cardiac surgery. And it is showing you that at 1 year, the patients who did not have an elevated high-sensitive troponin T assay after surgery have a 9% probability of death, whereas the patients who have
and elevated troponin after surgery have a 22% probability of death at 1 year. So a very high risk of death, independently strongly associated with a bad outcome. So in other words, when you get elevated troponins after surgery, the risk is high not only for the first 30 days, it persists at least out to 1 year. Now, myocardial injury after non-cardiac surgery, MINS, is myocardial ischemic injuries is one of the leading causes of 30-day mortality after non-cardiac surgery. Studies have demonstrated that a substantial number of patients undergoing non-cardiac surgery sustain prognostically important myocardial ischemic injuries that do not fulfill the universal definition of MI. Therefore, many perioperative researchers have focused on myocardial injury after non-cardiac surgery, which includes myocardial infarction, but also myocardial ischemic injuries that do not fulfill the universal definition of MI. Large cohort studies have established diagnostic criteria for MINS through multivariable regression analyses that have demonstrated an association between the diagnostic criteria and 30-day mortality. The diagnostic criteria for MINS based on these studies is an elevated postoperative troponin measurement judged as due to myocardial ischemic injury, that is, no evidence of a non-ischemic etiology, that occurs during or within 30 days after surgery. If you do not suffer an event during that time, your risk reverts back to as if you never had surgery in the first place. And it does not require the need for an ischemic feature. An ischemic feature being typically ischemic symptoms, chest pain, shortness of breath, or ischemic ECG changes. You don't need that. So don't miss the events because they don't have ischemic symptoms or ischemic ECG changes. This shows you a pictorial of all patients having non-cardiac surgery. About 15% of those patients aged 45 or greater will suffer MINS, and within MINS, about 25% of patients will fulfill the universal definition of MI. MINS does not include perioperative myocardial injury that is due to non-ischemic etiologies. The most common non-ischemic etiologies after surgery are rapid atrial fibrillation, sepsis, pulmonary embolism, or chronically elevated troponin values. Adjudicators who, in our large cohort studies, both VISION and the Swiss study I discussed, where you give them all the clinical data, about 11 to 14% of the patients who have elevated troponin after surgery have evidence of a non-ischemic etiology, most commonly, as I said, AFib or sepsis, some pulmonary embolism. This suggests that 86 to 89% of elevated troponins after surgery are due to an ischemic etiology. I'm sure there's still some noise in that signal, but the point I want to drive home to you is that when you see an elevated troponin after surgery, it is most likely due to ischemia, but you should look for non-ischemic etiologies. The Optimus study was a study we undertook where we included 30 patients with a perioperative myocardial infarction who suffered an infarction after surgery, and 30 patients who came to the emergency room who did not have surgery but had a traditional heart attack. And all these patients underwent cath and optical coherence tomography, OCT. I'm not sure how often it's being used in Russia, but it's the most advanced imaging technology we have on cardiac cath. I would make it analogous to sticking a scope down a coronary artery because you can see the endothelium, and for the first time we can truly see thrombus. 1 in 8 of the perioperative MIs demonstrated an acute thrombus. The culprit lesion demonstrated fibroatheromatous plaque in 60% of the perioperative and 67% of the non-operative MIs. Symptoms, ischemic ECG changes did not differentiate thrombotic from supply-demand mismatch. I'll show you a case from the study. This is a 64-year-old male, postoperative day 3 after orthopedic surgery, no symptoms, so no chest pain, no shortness of breath,
Troponins are 0.15, the upper limit of normal being 0.04, so a small elevation. The patient's ECG shows some biphasic anterior T wave changes, but not very dramatic. And the patient went to cath 3 days after the troponin increase. This shows you their cath. You see, so this lesion right here, that is thrombus. That's what thrombus looks like in a coronary artery. So this patient, who doesn't look very impressive, most people would have thought this is probably supply-demand mismatch, had a thrombus in their proximal LAD. And we can be very fooled by what is actually happening in the coronary arteries based upon the clinical presentation. This patient ended up having PCI and a bare metal stent and had a very good outcome and has done well a year later. Whoops. Large administrative and prospective studies suggest that STEMI accounts for about 11 to 21% of perioperative MIs. And thrombus is present in almost all STEMIs. That is universally true, perioperative or non-operative. Considering that 11 to 21% of perioperative MIs will be STEMI, and assuming 100% of these events are due to thrombus, and the Optimus study showing that 13% of NSTEMIs are thrombus, suggests that 23 to 31% of perioperative MIs are due to thrombus. This is a study that we published in the BMJ 2 years ago. We undertook coronary CT angiography in over 950 patients prior to their non-cardiac surgery. 77 of those patients had a perioperative MI, and this is showing you what did the coronary arteries look like in the patients who had MIs in what was thought to be the territory of the infarct. And as you can see, a third of patients have extensive coronary artery disease, that is left main or proximal LAD or three-vessel disease. 42% have a 70% or greater lesion. 24% have a less than 70% lesion, and only 4% have normal coronary arteries. So although the Optimus and coronary CT angiography studies did not include patients with a perioperative myocardial injury that did not fulfill the universal definition of MI, it is unlikely that more of these myocardial injuries are due to thrombus. Therefore, the data suggests that in MINS, the ischemia is likely thrombotic in, let's say, about 25% of the cases, and probably 75% of the cases, it's supply-demand mismatch. But the important point is also that almost all of these patients have coronary artery disease. And this shared pathophysiology that predisposes patients to recurrent thrombotic events can help offer insights into what might be therapeutic interventions that will help these patients. What are our treatment options for patients with MINS? We published a paper in the Annals of Internal Medicine which was looking at patients who participated in the POISE trial and they had myocardial injury. This is observational data, risk-adjusted which drugs looked beneficial for the patients who had MINS. 2 drugs stood out as looking protective, aspirin and statins. A second study from France took patients who had MINS and had matched patients who had surgery but did not have MINS. The patients who had MINS who received basic secondary prophylactic measures, aspirin, an ACE inhibitor, a statin, a beta blocker, had no increased risk of major cardiac events at 1 year, but the patients who did not receive standard secondary prophylactic interventions had an increased risk of recurrent major cardiovascular events at 1 year. I will finish by telling you about the MANAGE trial, which we published in The Lancet just last year. So patients with MINS are at risk of thrombotic events, and in the non-operative setting, patients demonstrate high-quality evidence that antithrombotics are very effective in preventing recurrent vascular events. Dabigatran is an oral direct thrombin inhibitor,
It prevents venous thromboembolism, VTE, in the perioperative setting. And dabigatran in patients with MINS has the potential to reduce a broad range of major vascular events without causing substantial increase in major bleeding. This was a randomized control trial of patients who had MINS. They were randomized to dabigatran 110 milligrams twice a day or placebo. And patients took the study drugs and were followed for a maximum of 2 years or until the trial finished recruitment on November 30th, 2017. This was an investigator-initiated trial with blinding of patients, healthcare providers, data collectors, and outcome adjudicators. We recruited and randomized 1,754 patients from 84 centers in 19 countries. Sadly, Russia wasn't in this, but all of our studies since have Russia, so our map will look nicer for the subsequent studies. The mean follow-up was 16 months, and 99% of patients completed the follow-up. This shows you the results for the primary endpoint, which is a major vascular event, so vascular death, heart attack, stroke, peripheral arterial thrombosis, or VTE. This shows you that dabigatran substantially reduced that risk. So the absolute risk was 11% in the dabigatran group and 15% in the placebo group. I want to draw your attention, though, to a few points on the Kaplan-Meier curves. The first point is that in the first 2 weeks after MINS, there's a spike in recurrent events. So that is the highest risk period. So 5% of people within 2 weeks of MINS in the placebo group had a recurrent major vascular event. The curves diverged immediately. They continued to diverge until 1 year, and then they remain parallel. But even at 2 years, we've not seen an obvious plateau in the curves. It's possible at 2 years there's a plateau, but at 2 years, we've still not seen an obvious plateau. These patients are on a track for very poor outcomes. The primary safety outcome was life-threatening, major, or critical organ bleeding. There was no difference between dabigatran or placebo. We did have an increase in minor bleeding, lower GI bleeding, and dyspepsia with dabigatran. I want to show you a slide that contrasts the MANAGE trial versus COMPASS. COMPASS is an incredibly important trial. It was done by John Eichelblum and our group. It was done all over the world. 28,000 patients who had a prior heart attack or peripheral arterial disease randomized to rivaroxaban or placebo. And they showed that rivaroxaban with aspirin improved outcomes compared to placebo with aspirin. And no one disputes that a patient who's had a prior heart attack or has peripheral arterial disease, that we should be very assertive about managing those patients. What is very striking when you compare the control group in COMPASS versus MANAGE is that in COMPASS, the mean follow-up was 23 months. In MANAGE, it was 16 months. So they almost had a 50% longer follow-up. So they should have higher events. However, when you look at MANAGE, MANAGE has way worse events. So the all-cause mortality, 4% in COMPASS, 13% in MANAGE. Cardiovascular death, 2% in COMPASS, 7% in MANAGE. Myocardial infarction, 2% in COMPASS, 5% in MANAGE. Patients who get myocardial injury after non-cardiac surgery are on a bad trajectory. We need to do a much better job managing these patients, and we need to improve this discipline. Final point, should you measure troponins in your patients after surgery? In VISION, 93% of the MINS events occurred without an ischemic symptom and likely would have gone undetected if we hadn't been measuring troponins systematically after surgery. Once again, the elevated troponins after surgery that are asymptomatic independently change the likelihood of death. They are not benign because they're asymptomatic. Don't forget the point. Most people after surgery are getting analgesic medication, typically narcotics, that commonly mask ischemic symptoms. So don't be lulled into a false sense of security because your patient is not clutching their chest. They are at high risk for death. Also in the POISE trial,
2/3 of the myocardial infarctions were asymptomatic. The asymptomatic myocardial infarctions had the same poor prognosis as the symptomatic myocardial infarctions. So in conclusion, troponin elevation after non-cardiac surgery is associated with an increased risk of 30-day and up to 30-day mortality and up to 2 years major cardiovascular events. The diagnostic criteria for MINS includes an ischemic troponin elevation within 30 days after non-cardiac surgery without the need for an ischemic feature like chest pain or ECG changes. The pathophysiology of MINS is that 69 to 77% are likely supply-demand mismatch, and that 23 to 31% are likely thrombotic, but almost all have underlying coronary artery disease and fibroatheromatous plaque. And in patients with MINS, physicians should consider initiating dabigatran 110 milligrams BID and aspirin if the patient is not at high risk of bleeding, and also statin therapy. And without perioperative troponin measurements, over 90% of MINS events and over 50% of the myocardial infarctions will go undetected, and as a result, we will do our patients a disservice in not managing them. Thank you very much. Thank you so much, PJ, for nice lecture. So I think a couple of questions. Уважаемые коллеги, если кто-то хочет задать вопрос, пожалуйста. Есть время на 1-2 вопроса. Philip, very nice lecture. Thank you so much. Do you have any data on difference in mortality and myocardial infarction after implementation of Canadian guidelines that include troponin and NT-proBNP routine measurement in high-risk patients? Yeah, so we don't have any data yet on what is the outcome at a national level. We do have data within Hamilton. From the time prior to systematically creating a perioperative vascular service where we systematically measure troponins and manage them compared to before, we've seen a decrease in myocardial infarction and heart failure with that service systematically doing this. For NT-proBNP, which is recommended in the Canadian Cardiovascular Society guidelines to measure preoperatively to predict major events, we don't yet have data of the impact in Canada, but we have a paper from Vision which we measured NT-proBNP in 10,000 patients prior to surgery that I'm just finishing the response to reviews today and hopefully will be accepted and published very soon. I can tell you that of all the things we do preoperatively, there's no doubt that the biomarkers dramatically predict who's going to get MINS, but also who's going to die, much better than any of the clinical models. So I think there's no doubt it is going to start dominating in terms of how we do risk prediction before surgery. Thank you. So, thank you so much. Уважаемые коллеги, для меня большая честь представить следующего докладчика, доктора Даррена Хайланда из Кингстона, из Канады. Думаю, что статьи доктора Хайланда хорошо известны многим, кто занимался проблемами энтерального, парентерального питания и проблемами ранней активизации пациентов в критическом состоянии. Собственно, этой теме посвящен его и сегодняшний доклад «Стратегия улучшения физического восстановления пациентов в критическом состоянии». Please, Darren. Thank you. I'm delighted to be with you here. I traveled 44 hours from my hometown in Canada to get here, and grateful for the invitation to participate in this conference. It's a bit of a challenge to follow my Canadian colleague, Dr. Devereaux. Although we share the same country, we're different in the sense that I'm an ICU doctor, he's a cardiologist. The average sample size of the work that he was presenting is in the thousands. The average sample size of the work that I'm presenting is in the hundreds. So we're not going to have as much data to show as the prior speaker. When I was a trainee, I was happy if our patients survived the ICU. But increasingly, we recognize that survivors of critical illness have significant
disability. And so my goal today is to talk about how we can identify and manage and improve the weakness, the profound disability that occurs in survivors of critical illness. And I'll focus more on the nutritional aspects of how we do that and its impact on muscle, muscle mass, muscle recovery. I'll start with a case scenario that really illustrates the point that I'm trying to make here early on, that it's not just about survival. This is an older man who had significant critical illness. His troponins must have been elevated as he had an acute myocardial infarction, but somewhere along in the line in his course developed respiratory difficulties that evolved into ARDS and required intubation and transfer to the intensive care unit. Complications with sepsis further prolonged his stay in the ICU. And at the third week of his ICU, as I'm meeting with the family and explaining what's happening and trying to still be optimistic about his chances of survival, they asked me, well, that's fine, doctor, but if he survives, what's he going to be like? And so that illustrates the point that it's not just about survival, but also recovery. And for many older patients, it's more about their functional status, the quality of life, than living longer. So this is an important construct that we have to take into consideration when we're prognosticating our patients and talking to them and their families about how things are going to turn out. Another Canadian colleague, Margaret Harridge, published this landmark paper where she followed survivors of critical illness for 5 years following discharge for the ICU and used what we understand to be the most scientifically robust measures to track their physical performance. On the top of the scale, you're seeing the 5-minute walk test, where she's showing that compared to age and sex-matched controls, their duration walked in 6 minutes is only about 60 or 70% compared to their peers. Similarly, on the bottom, we're looking at the SF-36. This is the mental component. This is the physical component. And you see significant reductions compared to where they should be in their ability to climb stairs, their ability to carry groceries, or other aspects of their physical performance. In my decade, or the last 2 decades of working in an ICU, we've identified a new diagnosis, if you will, ICU-acquired weakness, that sort of explains these patients who survive critical illness, who have no other neuro or muscular abnormality other than being post-ICU, and people do nerve conduction studies, EMGs, muscle biopsies, and document both a neuro and myopathic process that is going on. The prevalence of that is variable in the literature, but you can say that if you come in with severe sepsis and you've spent more than a week in the ICU with organ dysfunction, that near 100% of those patients will have profound weakness as their sequelae if they survive their critical illness. And other investigators have used propensity analyses in cohort studies to compare that to a control group, and have demonstrated that, in fact, yes, if you have ICU-acquired weakness, you're going to have delays in getting off the ventilator, you're going to have longer stays in ICU, in a hospital, and increased mortality. So this really speaks to the fact that this entity of ICU-acquired weakness is both clinically and economically significant, and we need to enrich our understanding of its underlying pathophysiology, early identification, prevention, and optimal treatment. From my perspective, it all comes down to muscle mass, muscle function. And critically ill patients are already at risk of losing muscle or having low muscularity
principally because on average they're older patients who are more sarcopenic than younger patients. So they come into their critical illness with, because of age, because of immobility, having a low muscle mass, and then on top of that you add an inflammatory process that catabolizes muscle, and you have further loss of muscle mass. We used CT scan as a way of quantifying muscle mass on admission to an ICU, and the scans or the data I'm sharing with you here come from CT scans that were done in geriatric trauma. So almost all geriatric trauma get a CAT scan of their abdomen. We can look at a cross-sectional slice at L3, and using various strategies we can identify the muscle component of that slice and then quantify that muscle component relative to fat and other visceral tissue. And what we described was, first of all, that in this older trauma population, at baseline, 71% of these older trauma patients are already sarcopenic or already have low muscularity. And for those patients who have low muscularity, their prognosis is much worse. So knowing somebody has low muscularity coming into critical illness is a prognostic factor. They'll do poorly relative to people who have a lot of muscularity coming into critical illness. Now the open question that we hope to answer in the years to come is whether my nutritional strategy in that low muscularity patient, will those patients benefit more from more nutrition, more protein, more anabolic steroids? And let me come back and evolve that concept a little bit later. But I did want to put a plug in for bedside ultrasound as perhaps an easier and less expensive way of doing, bedside assessment of body composition. There have been several papers published over the last decade in the critical care literature where people take bedside ultrasound and measure different peripheral sites of the thigh, the arms, and try and estimate then how does that relate to other more gold standard or reference standard measures of body composition. This is still an emerging field, and I'm not advocating today that you go out and use ultrasound to measure body composition in critically ill patients, but it's something that I would keep my eye on as we're refining our techniques and more studies showing that we can actually identify those patients with low muscularity, and we're working on establishing the optimal protocols. Some colleagues from the UK, Zud and Puthacheri, published this important piece of work that helps us quantify that loss of muscle mass. This is using ultrasound on admission and then 10 days later, and you can see using the cross-sectional area of the rectus femoris, one of the muscles in the quadricep, that there's a 17% loss in that volume or in that muscle mass in 10 days. So that's a significant loss. You can appreciate on the slide on the right that if you have single organ failure, of course, that's less compared to someone with multi-organ failure. Then they're losing a significant amount of muscle mass daily, and that, of course, is going to translate into loss of muscle function. And then that translates into weakness and disability. And I just use this slide to remind you that just because we lose muscle, it's not all about muscle function, muscle strength, and subsequent risk of falls. The muscle is also plays an important part in glucose disposal. So if you have low muscularity, you're going to have trouble managing glucose levels. The muscle is also the bed of where a lot of amino acids come that are important in immunity. And so if you have low muscularity, you're going to be at higher risk for immune dysfunction and subsequently infectious complications. So
low muscularity is a big issue for our critically ill patients. And I share this piece of work with you just to put this in context, that when we survey hundreds of practitioners in intensive care unit to get their priorities in this space of nutrition and metabolism, that understanding the impact of protein and which dose of protein and its effect on clinical outcomes, including the functional recovery, is the most important research, open research question that we have. And so let's evolve this story a little bit to actually address that issue of, does protein increase or improve, rather, the clinical outcomes in critically ill patients? And let's start with the basic science of what happens to protein or amino acid admixture when you administer it exogenously to critically ill patients. Using tracer studies, looking at whole body protein balance, you can see that as you increase the dose from 1 to 2 up towards 3 grams per kilogram per day, you're seeing a favorable effect on restoring whole body protein balance. This is not reflecting skeletal muscle protein balance, but just across the whole body. Increased dose translates into a better balance at a whole body level. One of the concerns is if you give too much protein, that will simply get oxidized or metabolized for fuel source, and that's not what is observed in this slide when you looked at oxidation rates with increasing doses. So it gives some support to the idea that more protein seems to have a favorable effect on overall protein balance, using a different way of reflecting protein balance by looking at nitrogen balance in the urine. Same idea that as you increase protein delivery, you're going to have a favorable effect on balance studies. Now, here's where I have to be humbled somewhat, because the sample size of this trial that I'm looking at is 119 patients and not 40,000 patients as from the cardiology literature. But it at least gives us a clue that when patients are randomized to different doses of amino acid admixture in parenteral nutrition and followed for the impact of that different dosing strategy on muscle outcomes, we do see a signal as reflected by the hand grip strength being greater in the group of patients who receive the higher dose, and then using ultrasound at these various locations, forearms, biceps, and thigh muscle. Again, in the thigh, which we think is probably the most clinically relevant area, we see a significant increase in the muscle thickness in those patients who got the higher dose. So a bit of a clue, a bit of a signal that more protein amino acid admixture given translates into better muscle mass, muscle strength. The randomized controlled trials in this field are actually very few and very small. Even when meta-analyzed, we're only talking about less than 1,000 patients. And some of those trials are very small, as you can see, and were done over 20 years ago. And so we really aren't informed by large randomized controlled trials what the answer to this question is. And unfortunately, in this field, when we look at the observational studies trying to associate increased protein amino acid intake with other clinical outcomes, we can find papers that are on either side of the fence, some associating increased intake with better clinical outcomes, some associating increased protein intake with worse clinical outcomes. So given the priority of answering this question in our field, we've initiated a trial that's called the EFFORT trial, and believe me, it requires a lot of effort to participate in this trial. It's a randomized controlled trial of nutritionally high-risk patients. So this is another key point for the nutrition field, is that historically we've taken heterogeneous groups of ICU patients and exposed them to nutritional interventions, expecting that all patients will behave the same.
and that's not the case, and that may explain why many of our nutrition studies are negative, is because of that heterogeneity. And so here, in this instance, we're only enrolling nutritionally high-risk patients. And then they get randomized to a different prescription. Either you prescribe a high dose of 2.2 grams per kilogram per day, or what's considered more usual care, 1.2 grams per kilogram per day or less, and followed for 60 days looking at mortality as well as a battery or a number of other functional endpoints, including ultrasound in some of these patients. Now, I'm happy to report that to date we have 475 patients enrolled in this trial. This is a multinational registry-based, volunteer-driven protocol. We have observed a lot of variation in protein prescriptions amongst doctors and nutritionists around the world. And so what we've done is simply, if you're going to participate, we simply constrain you. So rather than allowing you to choose from 1 or 2 grams per kilogram per day, you push a button, you're randomized, and you're told to prescribe either 2.2 or 1.2. And then the rest of that patient's course is the same or consistent with usual care. And so it's not that randomized trial where you have very strict inclusion-exclusion criteria and a lot of protocolization to standardize things, but rather it's a pragmatic trial where the only thing we're interfering with is whether you prescribe high or prescribe low. It's volunteer-driven, meaning we're recruiting sites around the world. We have near 100 sites from over 20 different countries that are participating in this project, and part of my desire in coming to get in front of you today is to invite you to participate in the EFFORT trial. We have one Russian site so far from Moscow, a colleague who's already translated protocols and ethics documents into Russian. So if you're interested in participating, or if you want to learn more, the website criticalcarenutrition.com, all one word, is where you can both find my contact information but find a lot more information about the EFFORT trial, and we'd welcome you to join. Let me dwell a little bit more on this theme of the impact of protein amino acid admixture effect on the physical recovery of critically ill patients, with the theory, or hopefully the idea, that as we give them more, they'll have a better recovery. Now, if we look at large randomized control, large for an ICU world, this is 1,000 patients randomized to a full nutrition protocol where at least 80% of their prescribed requirements were delivered right from the get-go, compared to what's called trophic feeds, where you're only getting 20% of your prescribed energy and protein requirements for the first week. So sort of a intentional underfeeding relative to full feeding. This is the Eden trial published in JAMA some time ago. And when one looks at the short-term clinical outcomes in terms of 60-day mortality or hospital length of stay, even infectious complications, there were no differences between the two groups. So it didn't seem to matter on the short term how you fed enterally your critically ill patients. Fortunately, these colleagues followed these patients for a year, and a year later did a battery of assessments, both physical and cognitive. Now, even from the back of the room there, you can appreciate that of all those things they measured, their confidence limits all cross that line of unity, right, as if to say that there really aren't any significant differences on any of those outcomes. And so the authors conclude that even a year later, it doesn't matter, how you feed your critically ill patients. But I would draw your attention to the fact that the top two parameters, the 6-minute walk test and the 4-meter time walk speed, are, again, probably the best outcome measures to look at, and they have trends towards improved 12-month performance in the group that got full fed. Now, these are trends as judged by the
p-values and the confidence levels, so they're not statistically significant, but maybe there's a signal there that those first 6 days of feeding can impact the physical function even a year later. Again, not statistically significant, but consistent with other data points in the literature from this earlier single-center trial of early versus trophic feeds versus full feeds. Dr. Rice found that those patients discharged home were more likely to be discharged home with or without help as compared to a rehabilitation facility if they were full fed. So that's another marker for good functional status, is that you are able to go home compared to a rehabilitation facility. And then work that we've done in the context of a large randomized controlled trial of glutamine and antioxidants compared to placebo. We followed those patients 6 months and documented their quality of life and activities of daily living. And what I'm showing you here is a post hoc analysis where we associated the amount of nutrition received in that first week compared to the SF36 scores then at 12 months. And what I'm showing you here is that for every 25% increase in the amount of nutrition the patients receive, at 3 months they have a clinically important increase in their physical function score that is statistically significant. Similarly, their role physical score and their overall summative physical component score, again, tends towards being statistically significantly increased. And at 6 months, we kind of lose the statistical significance of the signal, but the magnitude of the signal is still important. And so what it's showing, though, is that those patients who recover, who had been receiving more nutrition, tended to have better scores or have an earlier, faster recovery. So again, these are not statistically significant observations, and some of them are drawn from observational studies, but there is a signal that patients who are being better fed will have a better physical recovery. Now, let's sort of look outside. Itself had some treatment effect, nutrition hardly any, but the combination of the two seems to have more of a treatment effect. And now that's been studied quite a bit outside the ICU. There are systematic reviews supporting the idea that it's a combination of nutrition and exercise may yield the greatest benefit. There's a lot of work being done in exercise, early mobility in the ICU setting. And some of those studies have positive effects, yet some don't. And so we're not exactly sure what the optimal form of exercise, timing, intensity, those are still open questions. Here's an example of early bedside cycling. I shouldn't have said the word early. It's just around day 7, if they're still alive, they put patients in bedside cycling, and you can see, as judged by a 6-minute walk test, that patients who had cycling had a better score than those that did not. But there's other negative trials in the literature. This is a more physio-led early mobilization rehabilitation strategy, and looking at a battery of outcome assessments. There were really no impact, of these studies. And what the literature seems to suggest, at least in this sort of non or quasi-scientific way, is that the trials that are more likely to be positive are those where the exercise intervention starts early. If you wait till they're discharged from ICU or until they're sort of recovered from their acute phase, it may be too late. The destructive myopathic processes that you're trying to attenuate or ameliorate, it's too late. And so we're really trying to implement an early exercise program in ICU within 96 hours, getting people mobilized and exercised. But again, it's our observation that some of these exercise studies are ignorant to their nutrition. And I just use this as an example of a positive trial, and yet they only gave
37 or 34% of their prescribed amounts of nutrition. And so our belief is that by combining these strategies, that we're much more likely to impact outcome. Let me just share with you by way of closing that we're sort of halfway through a randomized controlled trial of using early bedside cycling and intravenous amino acids as our nutritional strategy, looking at a 6-minute walk test as our primary endpoint. So this is an overall schema of the trial where within 4 days we hope to put people on cycling machines and infuse intravenous amino acids daily through their time in ICU with a battery of outcome assessments at ICU discharge, hospital discharge, and then following those patients up for 6 months. The protein intervention is on a background of people being standardly enterally fed. We top them up with intravenous amino acids, aiming for an additional 1.5 grams per kilogram per day of amino acids. The cycling, we follow an explicit protocol that had been developed by my colleague Dale Needham from Johns Hopkins, where we start at a certain level and then based on their performance are able to increase the gear, increase their resistance training. Recognize that we can cycle patients even if they're comatose by strapping them into their legs into the machine, and at least passively they're getting some exercise. And then of course as they recover, that we can begin to actively use them. Now this must be a problem between Canada and Russia, that, or maybe in Canada we have such amazing care that we can actually exercise people upside down. But that should have been inverted, and it was just an example of what the machine looks like. I think in the interest of time, I'll skip through some of these other methodological features. I just wanted to impress you that there is a robust and systematic approach to doing outcome assessments in these patients at different time points, so that we can give a very rich description from a patient's point of view as to what their outcomes look like. That's what we call the Nexus trial, the combined nutrition and exercise, and I'm very happy to report in collaboration with my colleague Christian Stoppe, who you'll hear from next, we're applying this concept of early bedside cycling and early nutrition intervention to other patient populations, including patients with LVAD and patients with high-risk cardiac surgery, those that stay a while in your cardiovascular units. And so I'm pretty excited about the concept and looking forward to applying this concept to other patient populations. We didn't have time to talk about a number of other hormonal or pharmacological adjuvants, but my belief is that it would be the combined use of protein, exercise, and other pharmacological strategies to shift patients into an anabolic phase that will optimize the outcomes of our critically ill patients. I think these are Russians who survived their critical illness, and a year later they're showing their picture. Thank you very much for your attention. I hope we have time for a few questions. Please. Спасибо. Thank you so much, Darren, for very nice presentation. Уважаемые коллеги, пожалуйста, вопросы к докладчику. Hello. Сергей Михайлович, пожалуйста. Sorry. Thank you very much for an excellent presentation, and may I ask you to put AirPods? Задам вопрос на русском. Даррен, уважаемый, у меня такой вопрос. Как вы относитесь к проблеме определения энергетических потребностей к терапии критических состояний? Нужно ли это делать вообще в принципе? С одной стороны, у нас существует несколько подходов. Ни одна из формул по определению энергетических потребностей не работает, для пациентов критических состояний. С другой стороны, золотой стандарт, непрямая калориметрия, даже если мы возьмем несколько доступных на рынке аппаратов для измерения непрямых калориметров, они тоже дают разные результаты в одних и тех же условиях у одного и того же пациента. При этом всех пациентов мы стараемся кормить, не достигая 100% их ожидаемых потребностей, поскольку overfeeding намного
хуже, чем underfeeding. Вот как вы считаете, на каком этапе следует относиться, следует измерять энергетические потребности, начинать у пациентов, и стоит ли это вообще делать? So, thank you for that question. I didn't talk a lot about energy needs and assessing the energy needs and what your targets should be, principally because the research shows that probably meeting protein requirements is more important than energy requirements. And one of the reasons I say that is there are at least 5 or 6 large-scale trials looking at two doses of calories, a near 80 to 100% of goal of whatever was measured, and some of those trials use indirect calorimetry to set that target. Others just use formula, compared to a much lower delivery or a hypocaloric delivery. And those trials mostly show that meeting energy requirements don't matter, don't impact outcome. And I don't think it matters whether, on average, you use indirect calorimetry or a formula or a sophisticated formula like the Toronto equation or just a simple weight-based. What matters to me is that if you, whatever target you set, that in that first week of critical illness, somewhere between 40 to 80% of their energy requirements is where you should land. Now, I said on average. There may be individual patients where knowing exactly whether you're overfeeding or underfeeding becomes an issue. And that might be, so for example, a pregnant woman or a burn patient or an overweight patient who in their 3rd week of ICU is losing weight fast and you're not sure what's happening. But on average, estimating their energy requirements using whatever formula, simple or sophisticated, you're used to, but not fussing about achieving goal or near goal calories, at least in that first week of ICU, is not important. So, thank you so much. Unfortunately, извините, давайте как бы в перерыве. So, thank you. Позвольте представить следующего лектора. Это Кристиан Стоппе, доктор из Аахена, из Германии, который прочитает лекцию, наверное, на один из самых противоречивых, одна из самых противоречивых проблем сегодняшней кардиохирургии – это использование дистантного ишемического прекондиционирования. Пожалуйста, Кристиан. So, good morning, everybody. Thank you very much for the nice invitation, and it's a privilege to speak here, to be your guest. And so, it's my pleasure to present here the recent results of the big trials and the lessons which we have learned from the recent study about remote ischemic preconditioning. So, first of all, I want to declare my conflict of interest because I'm a believer in the effect of ischemic conditioning per se because of the history which developed over the decades in the human body. So, first of all, to give you a little background again, so myocardial ischemia reperfusion and following inflammation is a well-known pathophysiology, and the reperfusion of ischemic tissue is associated with a release of reactive oxygen species, a calcium overload, which lead ultimately in the development of myocardial dysfunction and contractile dysfunction, and even the reperfusion, and even the reperfusion of ischemic areas is leading to a reperfusion injury, which is even higher than the injury which is caused by the ischemia alone. And for this reason, several protective strategies have been developed and tested and evaluated during the last decades to protect the heart, and as such, the remote ischemic conditioning strategy had been introduced as promising and very powerful strategy to reduce the ischemia and ischemia reperfusion injury. So the ischemic conditioning could be done
by repeated stimuli, by an upper limb repeated ischemic stimulus, and it results in a release of different humoral factors like nitric oxide, some pro and anti-inflammatory effects. It affects the immune system, and it may as well mediate some protective effects via the neuronal pathway. So as such, there are several protective effects on different organs like the heart, but as well on the brain, on the kidneys, the livers, and for this reason it is not only relevant for patients after acute myocardial infarction, it may be as well, and it was supposed to be of special relevance as well for cardiac surgical patients, as these are prone to the development of post-operative multi-organ failure. But we have to keep in our mind that acute myocardial infarction is not equal to cardiac surgery. So where we have ischemia reperfusion and ischemia reperfusion injury, but as well a more pronounced inflammatory response, and even this inflammatory response is associated with significant morbidity and as well as significant mortality in high-risk cardiac surgical patients which have a prolonged time on the cardiopulmonary bypass, and all of this may lead to the development of organ dysfunctions which necessitates a prolonged ICU stay. So when considering the inflammatory response during cardiac surgery, the remote ischemic conditioning strategy has been proposed to have some modulating effects on the immune system. So there are several studies which showed beneficial effects on the regulation of several protective genes, and as well on the reduction of the systemic neutrophil adhesion. So there are several studies, translational studies, basic science studies, which really demonstrated beneficial effects not only on the organ protection, but as well on the level or on the immune system. So for this reason, two large, big studies have been carried out, one in Germany and one in the UK, to evaluate the clinical significance and to clarify, finally, the clinical significance of remote ischemic preconditioning in patients undergoing cardiac surgery. So as such, the RIPART study has been conducted and published in 2015, and the ERICA study in the UK, and I'm just presenting you here the results and the consequences and lessons we may learn from these studies. So based on several studies, so the majority were limited to smaller sample size, conducted in special centers which had the expertise with remote preconditioning. The studies, there was a need for larger confirmatory studies to really clarify clinical significant effects and not only to show troponin reduction. They really claim to show clinical significant beneficial effects in cardiac surgical patients. So for that reason, there was a RIPART and the ERICA study, and both patients enrolled elective cardiac surgical patients with need of cardiopulmonary bypass, and key exclusion criteria were off-pump procedures, urgent procedures, so patients which directly came through the emergency department and were admitted to the operation theater, or even such patients with severe organ dysfunctions already before surgery, chronic kidney dysfunction, or even reduced ejection fraction less than 30%. So such high-risk patients were excluded from these big trials. So the methods are clear for the majority of you. So 4 cycles of upper lump ischemia, 5 minutes of blood pressure cuff inflation of higher than 200
were induced in these patients, and this repeated stimuli induces the release of the protective mediators, as it has been shown in many experimental studies. And the primary endpoint for the RIPHART study was a binary composite endpoint with the components death from any cause, non-fatal myocardial infarction, new stroke, and acute renal failure. So all were thought to be affected by the protective mediators. And in contrast, the ERICA study had more or less the same components, but both trials differed with respect to acute renal failure, which was only assessed in the RIPHART study, and the coronary revascularization, which was only assessed in the UK-based ERICA study. So secondary outcomes will I report later when I will report the secondary outcomes of the studies. And when considering the baseline characteristics, we may appreciate that these are all comers. This is a representative cohort of cardiac surgical patients, which you most likely will see in your centers. And so the Euroscore in the RIPHART study was in mean 4, versus the Euroscore in the ERICA was a little bit higher. It was 6. So in the ERICA study, and when considering the results, you may remember that the primary endpoint did not show a significant effect either on the composite endpoint or when considering all single components of this primary endpoint. So no significant difference could be detected between the remote preconditioning group and the control group, and there were as well comparable results in the per protocol analysis. So for the RIPHART study, there were as well no significant differences. There could not be detected significant differences between the patients with remote ischemic preconditioning and the control group. So disappointing results in both studies here with respect to the primary endpoint. But it may be noteworthy or just important to note that when considering when considering the effect on acute renal failure, that there has been another study, so published in JAMA from our colleague Alexander Zabok, who detected a potential beneficial effect of remote ischemic preconditioning on the incidence, on the development of acute kidney injury in the post-operative course. And interestingly, he found that that the levels of urine, TIMP, and insulin-like growth factor 7 levels, so markers indicating the development of post-operative acute kidney injury, that these markers were significantly decreased and lower in those patients receiving remote ischemic preconditioning versus patients in the control group. And the urine NGAL levels as well were significantly lower in those patients after remote preconditioning, and corresponding to these results, a marker HMGB1, so it is thought to be one of the protective mediators of ischemic preconditioning, which is released into the blood, was significantly higher after remote preconditioning in these cardiac surgical patients. So this may explain why this group, these investigators have seen a protective effect, which as well is reflected here. So there was a significantly reduced incidence of occurrence of acute kidney injury after cardiac surgery, but these results are limited to lower sample size, so only about 250 patients were enrolled. And I will come back to the potential differences between the ERICA RIPHART and the study a little later. So when coming back to the RIPHART study and the primary endpoint,
the Kaplan-Meier estimates of event-free survival was comparable between the RIP group and the control group. Same holds true for the ERICA study with a cumulative incidence of MACI measured 12 months after surgery. And all the investigators predefined subgroup analysis before the study, because they thought that there may be different effects when comparing patients with isolated CABG procedures versus no CABG procedures, but no effect could be detected when considering all these relevant subgroups in patients receiving cholesterol lowering drugs, with patients having diabetes, or even when stratifying patients with the Euroscore, which is our well-known score for the perioperative risk stratification. So no effect could be seen here. And the same holds true for the ERICA study. So they as well did this subgroup analysis as well for the Euroscore, and as well, this is of high relevance, they stratified patients by the cross-clamp time. So such patient with a higher cross-clamp time as well did not show a significant beneficial effect after remote ischemic preconditioning. So which shows that as well not higher risk cardiac surgical patients may benefit from such a protective strategy. So that there is overall no significant effect of remote preconditioning in one of these predefined subgroups. So when considering the overall effect of remote preconditioning on the release of troponin within 24, 48, and 70 hours, the ERICA study at least could show some signals on a reduction on troponin levels, but here the study has been criticized for using many imputated data. So the number of incomplete data sets was very high in the study, and therefore the detected signals for reduction in troponin release after remote ischemic preconditioning has been criticized because using this statistical procedure. But nevertheless, when thinking of the talk of Professor Healand just before this talk, and considering the functional outcomes in the ERICA study, there has been detected a significantly higher walking distance. Here, the 6-minute walk test was even higher when measured 12 months after cardiac surgery, which could be of relevance and which is a meaningful, strong outcome in patients receiving remote ischemic preconditioning. Last results of this, so when comparing the adverse events which could occur as well after inflation of a blood pressure cuff higher than 200, there was no difference with respect to any adverse events. So there was a similar proportion of adverse events, and so more or less this procedure was proven to be safe. So therefore, in conclusion, when comparing the ERICA and the RIPARD study, it could be so no significant beneficial effect could be demonstrated in the RIPARD study. So the secondary clinical endpoints did not show a beneficial effect. So patients did not profit from this procedure. Same holds true as well for the ERICA study. Disappointing neutral results from this proposed very powerful cardioprotective and organ protective strategy, but at least there were some weak hints which
would be worth to be followed in future. So there was an improved 6-minute walk test measured 12 months after surgery, so the functional recovery might be affected by this procedure, and there was a lower troponin release in patients receiving remote ischemic preconditioning. So given the very powerful strategy, there have been or there was a high debate, or there was a debate initiated about the potential limitations of these studies and potential confounding factors which may have reduced the potential beneficial effects, and the relevance of this protective strategy in low versus high risk cardiac surgical patient was criticized. So we know that patients after CABG are only for 1 day on our ICU, and the likelihood to do something beneficial in these patients is really very, very low. And as a second major point, was criticized that the use of propofol was earlier already discussed to have some negative effects on the positive effects induced by ischemic remote ischemic preconditioning, and the volatile anesthetics which have been used in the kidney trial from Alexander Zabok showed positive effects, and he has used, for example, volatile anesthetics too, which may support the hypothesis that propofol may inhibit the beneficial or reduce the beneficial effects induced by remote ischemic preconditioning. So there appeared many editorials in high-ranking journals, so it is a good topic to publish in high-ranking journals to do research about remote ischemic preconditioning. But indeed, we have to consider that there are many co-medications, not only the patients, not only the anesthetic regime, but there are many co-medications which may negatively affect not only remote ischemic preconditioning, like I have shown it here, but as well other protective strategies. So the use of propofol, but as well of nitric oxide donors, for example, which are commonly used during such procedure, might inhibit and negatively affect the release of cardioprotective factors into the bloodstream. So therefore, we went back to the RIPART study, and as we did some blood samplings in these patients, we performed a secondary analysis, a secondary translational analysis investigating markers of inflammation, or here a pleiotropic pro-inflammatory marker, macrophage migration inhibitor factor, representing an early marker of the inflammatory response, and we saw it was really comparable at each of these time points. So we see here the increase during surgery, decrease after surgery, which typically occurs during cardiac surgery. Same holds true for CXCL12, SDF1, as well as a cardioprotective marker. So no difference between the group. As well, the markers of inflammation, IL-6 or IL-8, were comparable. And besides this, we took tissues from the heart, from the right ventricle, to assess the signaling process which occurs in the heart of our patients. And here we could as well not detect on the molecular level any activation, any protective activation of the pro-survival kinases, which are known to be responsible for the protective effects induced by remote ischemic preconditioning. But interestingly, at least we could see that in the heart tissue samples from patients receiving remote ischemic preconditioning, there was a significantly reduced amount of MIF, which is one of the factors which mediates the protective effects.
So when compared to the control group, so in cardiomyocytes, in cardiac tissue samples received from patients after cardiac surgery with remote ischemic preconditioning, there was obviously a release of these factors. So it was reduced in the tissue, a release into the bloodstream, but it could not be measured here. So this may support the hypothesis that these protective markers are somehow inhibited, bound by propofol, which is supposed to have these negative effects, attenuating protective effects not only for ischemic preconditioning. And for this reason, we went back to the data, comparing data from the ERICA, RIPART, and as well other big trials to investigate the effect of or the role of volatile anesthetics or intravenous anesthetics as possible confounding factors with a systematic review. We did a Cochrane analysis overall to clarify the effect of remote ischemic preconditioning. And interestingly, when aggregating the available evidence received from the big studies, the recent big studies, we could so there's at least a signal for reduced troponin release within 24 hours after cardiac surgery, and there is a positive effect when regarding the troponin release after cardiac surgery within 72 hours after this procedure. So RIPC may favor the reduction of troponin release in these patients after 72 hours, after 48 hours, and after 72 hours. But we still have to question ourselves critically, what is the clinical relevance of reduced troponin release in the post-operative curve of our patients. We need more clinical relevant outcome measurements to clarify this question. Therefore, I can give you the conclusion. So although RIPC was thought to be one of the most powerful cardioprotective intervention with promising effects in cardiac surgical patients, the two large big studies failed to show clinical meaningful effects. So they failed to show beneficial effects on the primary endpoint. But at least there was some weak hints for improved outcomes when regarding the 6-minute walk test after a measure 12 months after surgery, and trends towards a reduced troponin release. The aggregated data in the systemic review meta-analysis showed as well that this is an effect which may be worth to be followed in the future, or which may give us a reason why we should further investigate the clinical significance of reduced troponin levels in future in these patients. So future studies should really focus on the difference between the anesthetic regime and the influence of volatile anesthetics versus propofol on these cardioprotective strategies, and we need to focus more on meaningful clinical relevant outcomes for our patients. And with this, I thank you very much for your attention and happy to receive your questions. Thank you, Christian, for nice presentation. Уважаемые коллеги, кто хотел бы задать там 1-2 вопроса, буквально время есть? У нас есть как раз в аудитории специалисты по кондиционированию. Андрей Евгеньевич, Алмазовский центр. Как раз вас цитировали, слайды с вашими работами. Может быть, вы спросите докладчика о чем-либо? Микрофон, там кнопочку нажать. Thank you very much for nice presentation. Please tell me, what can you think about another method of remote precondition? For example, method with low limb and method with big tissue volume for precondition. For example, too low limb. Maybe in this method we have
nice future. Yeah. So actually, this is a very good point. So when just considering that, yeah, if you use both arms or just the leg, which have a higher volume, yeah, so then maybe, yeah, or both legs, so that we don't know, we don't have solid data about that maybe the amount of protective mediators is even higher, and so may lead to better effects. So it's a very good idea. I don't know, I only know that the group of Eric Böcker has investigated different protocols. They were started with remote ischemic preconditioning days before, yeah, and did it repeatedly, and so little changes. But I think this is an excellent idea to do maybe both arms or both legs. So yeah, great idea. Уважаемые коллеги, But don't use propofol then. если вопросов больше нет, то давайте поблагодарим лектора еще раз. So, thank you so much. Thank you. И следующий доклад, снова Даррен Хейланд из Канады. Лекция посвящена вопросам фармаконутриентной поддержки. Что случилось с фармаконутриентами? Please, Darren. Thank you. I'm back for number 2. I'm old enough to give you a bit of a history lesson of the role of nutrition in critical illness. And I want to use this slide to communicate how almost 2 decades ago we tried to shift the language away from thinking of nutrition as supportive care to where we try to think of nutrition as therapy. Interventions, drugs, nutrients that modulate the underlying disease process and actually impact clinical outcomes. And central to that evolution in our thinking of moving away from nutrition support to nutrition therapy was this concept of pharmaconutrition, that there were specialized substrates, vitamins or trace elements or amino acids that when given in large quantities, more than what was recommended as a daily allowance, we're talking about much larger quantities of these substrates, that in fact we could modulate the underlying inflammatory process and impact outcomes. So that was the starting days of pharmaconutrition 20 years ago. Here's an example of the first patient in the world that received these key nutrients both enterally and parenterally. While being standardly fed enterally, we also have a bag of enteral antioxidants, glutamine, vitamin C, selenium that we were infusing through a Y connector through the same enteral tube of an era. We thought that those days were over, largely because we no longer were recommending many of those substrates, arginine, glutamine, selenium, fish oils. And that's largely because there had been, in subsequent years, large-scale trials that, for all intents and purposes, were negative. And so, again, we could conclude that, you know, maybe this pharmaconutrition was a good idea at the time, but really hasn't materialized. But I am still a believer. I'm still an advocate of the concept, but we're a little smarter than we were 20 years ago and realize that there are both issues about our underlying understanding of these key nutrients and their biology and in the context of pathophysiology, how they might work or not. So we're a little smarter. We need to continue to design our trials with that nascent understanding of these nutrients. But I think we're a bit smarter too in designing those clinical trials, and I'll illustrate several points as I go through the talk using actual nutrients where perhaps we were
focusing on populations that were too heterogeneous, and so it was hard to see a treatment effect, or perhaps we didn't have the right dose or intensity of the therapy correct because we didn't do proper dosing studies, or perhaps we over-relied on single-center studies. So I'll make those points as I move through the talk today. Let me start with this issue of hetero versus homogeneity, where historically we've treated all ICU patients as the same, and we've expected them to respond the same to our nutritional interventions. And increasingly, we've become aware that, sepsis as an entity is a heterogeneous entity. ARDS as an entity is a heterogeneous entity. And more we're trying to identify subgroups of those critical illness states that are more and more homogeneous, so that more likely we'll have positive trials if we reduce that variability within the study population. I'm trying to use a visual to just illustrate what I just said, that if you take an undifferentiated group of ICU patients and expose them to a nutritional or other therapeutic intervention, you're much more likely to have a negative study. But as we move down and we're focusing on subgroups, either by a biomarker indication or a clinical indication or some other way of homogenizing and refining down the population so that they look more similar, maybe we're more likely to have a positive treatment effect. And let me illustrate that point and other points by just going over the glutamine story. Again, I'm old enough and have been around long enough that there was a time when we considered glutamine to be a conditionally essential amino acid. Normally in health we make enough glutamine, but in stressed conditions such as critical illness, it was observed that the plasma level of glutamine was super low, and that low level of plasma glutamine was associated with untoward events, increased mortality, immune dysfunction. And there was a whole host of mostly preclinical, but some clinical data showing then that if I restore the glutamine levels in the plasma, that it'll have positive effects on the critical ill condition. Glutamine as a fuel to rapidly dividing cells then would increase immune function and reduce infectious complications. Gastrointestinal epithelial cells are rapidly dividing cells, and under conditions of critical illness, they atrophy or necrose quite readily. And so by giving glutamine, I'm restoring intestinal cell function, the barrier function of the GI tract, and that is associated with less inflammation, less oxidative stress, and improved immunity as well. As well as there's a number of other effects that glutamine may have on a stressed cell by stimulating heat shock proteins, by being a precursor to glutathione and supporting the ability of the cell to deal with oxidative stress, by increasing ATP production. These things help with maintaining cell survival, improving organ function. So there was lots of reasons that we thought that we should be giving supplemental glutamine back to restore cellular function and organ function. In the redox trial, we reasoned that if critically ill patients suffer from a depletion of glutamine that is associated with organ failure, probably we should focus on multi-organ failure patients, and those would be the ones that would be the most deplete of these substrates. Let's give them high doses of glutamine back. And if the mechanism of action of glutamine differs, if I give it enterally versus intravenously, well, let's cover off both those mechanisms of action and give it both routes. And that's what we did in the redox trial. Unfortunately, quite to our shock and horror, it resulted in increased mortality. And we think we co-located all of that harm in the subgroup of patients with renal failure at baseline. But it sure sort of caused us to step away from the glutamine belief system that it was conditionally essential.
and that all patients require this. So another interesting finding in the sub-study where we took blood from patients in the redox trial was that at baseline, not all patients were glutamine deficient. And so these gray levels here represent the normal values of glutamine in the plasma. So about a third of our patients at baseline, this is pre-treatment, had normal values. There was just under a third of patients that were deficient. And then there was quite a few actually that had supra-normal levels of plasma glutamine. Well, why would I give high doses of glutamine back to a critically ill patient who had either normal or a high value to begin with? And so it challenged our understanding of glutamine and its behavior in critical illness. And other people, Jan Werneman's group, have described plasma glutamine now on this range of a certain proportion of patients who have deficiency at baseline, but also a certain proportion of patients who have an elevation. And there's almost a U-shaped curve that you can see increased ICU and hospital mortality in people who are deficient, but also in patients who have high levels at baseline. And other investigators are beginning to describe that prevalence of deficiency on the one hand, but high levels on the other. And it really speaks to the importance of knowing the plasma glutamine level of the patient that you're intending on using glutamine. Unfortunately, bedside tests are not validated as far as I'm aware, but it's certainly where we need to go so that we can identify deficiency and then treat, rather than make an assumption that all patients are glutamine deficient. Just to illustrate that point, here's a randomized controlled trial of intravenous glutamine supplementation in trauma patients. There's 142 patients, and overall, you really couldn't see any difference whether you were supplemented with glutamine or not. But I liked the fact that they took blood daily and measured the glutamine levels, and they documented that about 60 of those patients were deficient at baseline. So a priori, I would have thought that in that subgroup of people who started deficient, that supplementation would have made a difference. Now, in fact, there was no clinical differences, but I remind you that was a subgroup analysis of 60 people. But it's illustrative of the concept that we should be finding those patients who are deficient and then considering whether or not they need to be treated. Of course, that needs to be tested or proven in the context of a randomized controlled trial. Currently, as you may be aware, there's over 30 randomized controlled trials of supplementation with intravenous glutamine. I'm showing you the most recent meta-analyses, and I've grouped the trials by whether they were multi-center trials on the top here or single-center trials below. And when you aggregate all the single-center trials, you actually see a significant reduction in hospital mortality. Unfortunately, when you go to the multi-center clinical trials, they nest in there right around 1, as if there's no treatment effect. And the combined overall effect across all of those trials is just of borderline significance. And so what do you believe? Do you believe the estimate that comes from those multiple small single-center trials, or do you come from the estimate that comes from the larger multi-center trials, of which there are a handful of them? And I guess I refer to our colleague Ronaldo Balamo, who writes that we should be wary or nervous about making inferences on how to manage many patients in many sites from single-center trials. Typically, the methodology seems to be weaker in those single-center trials, and there's many examples where we've seen a effect in a single-center trial that just doesn't get translated when looked at in a multi-center fashion. And so I would be cautious of making clinical recommendations on IV glutamine based on those single-center trials, and I don't think there's a role for IV glutamine in critical illness currently based on the data. However, again, in the nature of trying to
find a sub or a sub-subgroup of critically ill patients where there may be a positive treatment effect. I highlight the known and published randomized controlled trials in burn-injured patients. There's 4 small single-center trials. The sample size of each of those individually is small. The meta-analysis aggregated is small in terms of the number of patients, and yet it shows a very large, statistically and clinically important reduction in mortality associated with enteral glutamine in burn-injured patients. Now again, because these data are weak, are small, and the estimate unstable, we think that they need to be validated in a larger trial. One thing that has been shown, because of the catabolism of severe burns, that they consistently have low levels, and so we've gone off and designed and developed a randomized controlled trial of enteral glutamine in severe burn-injured patients. So we're almost 3/4 of the way through this large multinational trial involving over 60 burn units around the world, where they're randomized to enteral glutamine versus a placebo. 6-month mortality and time to discharge alive are our primary endpoints. So stay tuned on the results of that trial, but it's illustrative again of one of my concepts, that we're trying to find a more narrow or homogeneous subgroup that is more likely to respond to this potential therapy. Let's move on a little bit and talk about antioxidants. You could say that critical illness is a condition of oxidative stress, that there's an imbalance between the production of oxygen-free radicals and those substrates that our body normally has to neutralize or attenuate those oxygen-free radicals. And if that imbalance is severe or significant enough, that is at the cause of organ injury, and if persists, may result in death. Selenium being a core component of our antioxidant defense mechanisms, and colleagues have described how, depending on how sick you are, we see a depletion in selenium, and its functional counterpart, or its functional biomarker, glutathione peroxidase, which again is one of the main mechanisms by which we attenuate or ameliorate oxidative stress. And so our colleague has shown that as your selenium level goes up, so too does the function of that antioxidant defense component. Or said differently, as you have greater depletion of selenium, you'll lose your functional antioxidant capacity. So that has led to a number of randomized controlled trials, including the CISIX PCT trial conducted in Germany with some of Christian's colleagues. And I won't say much about the PCT. I just want to highlight that these patients received 1,000 micrograms a day of intravenous selenium once randomized. These are patients with sepsis, and compared to a placebo, they achieved a significant increase in the plasma selenium levels. And so at these doses, we're now into that supranormal range of plasma selenium, and yet despite that, there was no impact on mortality, which was their primary endpoint, or any other secondary endpoint. So quite a negative study. And that got us all discouraged about the role of selenium and perhaps other antioxidants in critical illness. But as I said at the beginning of the talk, maybe sepsis is too heterogeneous. Maybe not all septic patients are selenium deficient or have a deficiency in their antioxidant capacity. So that has led us to shift just a little bit and focus on high-risk cardiac surgery. High-risk cardiac surgery has the benefit of being able to identify those patients in advance and know when the insult happens that will trigger an inflammatory response, and perhaps by pre-treating those patients as well as supporting them throughout their stay in the cardiovascular intensive care unit, we can have a positive effect on outcomes. So in this schema, we're trying to illustrate that the hypoxic ischemic response, the exposure to the extracorporeal membrane, the myocardial ischemia, all those things will set up an inflammatory response that, again, if persistent, will lead to organ injury, if not death. And selenium may have a counter
punch and attenuate many of those responses, attenuating the release of those inflammatory cytokines. So there's a good biological rationale why selenium in this population may have a positive therapeutic effect. My colleague Christian Stoppe has just, had published at that time an open label proof of concept study that giving high doses of intravenous selenium post-op, and during the early course of ICU stay, that in fact, yes, you could restore plasma selenium levels, and that was associated with restoring in the function of glutathione peroxidase. So in collaboration, we went off and designed a trial of high-dose IV selenium given preoperatively, postoperatively, and as long as they're in the ICU, in 1,400 high-risk cardiac surgery patients. So it's a really good example of using nutrients as pharmacological agents in a disease population where we know the underlying pathophysiology, and we think that selenium will attenuate that inflammatory response and improve organ function and survival postoperatively. I say we think because we actually haven't finished the trial. We're more than 3/4 of the way through, so you'll have to invite us back in 2 years, Vladimir, to share the results of this exciting trial in high-risk cardiac surgery. I won't say anything about vitamin D. I just wanted to jump to vitamin C as another potential pharmaconutrient that may have a role in critical illness. There's a lot of pleiotropic effects of vitamin C that may be beneficial for all kinds of critically ill patients. Again, it's one of those potent antioxidants, but it also plays a key role in stabilizing the endovasculature, the microvasculature, the endothelium and the microvasculature in sepsis. You know how in sepsis it's a condition of plugged capillaries because of increased coagulopathy and platelet activation. Well, we have elegant preclinical work with vitamin C showing that it inhibits platelet aggregation, it inhibits the selectins and adhesion molecules that result in that plugging of the small capillaries and restores the function of the microvasculature. So that may be super beneficial in sepsis. But vitamin C is also a precursor, or a cofactor rather, in the synthesis of endogenous catecholamines. And I'll show you in a few slides from now how in patients treated with high-dose vitamin C, they require less exogenous catecholamines. And to the extent that exogenous catecholamines may also be harmful in critically ill patients, that may translate into a better clinical outcome. It promotes wound healing. There's multiple effects on immunity, and I won't go through all those effects other than to impress you that in this review, they have characterized the influence of vitamin C on epithelial barrier phagocytes, lymphocytes, and inflammatory mediators. And so there's a lot of reasoning why then we should be thinking about administering vitamin C to critically ill patients. We can document that they're deficient, and again, the sicker you are in critical illness, the more deficient you will be in vitamin C. But I want to really celebrate the work of one of my colleagues, Barry Fowler, who did some elegant dose-finding work to try and figure out, well, what is the optimal dose? Or maybe more precise, is a higher dose better than a placebo or a lower dose? And so this is a 3-group randomized controlled trial, phase 1 dose-finding study, where he randomized patients to 50 milligrams per kilogram per day, or a higher dose, 200 milligrams per kilogram per day, in divided doses given intravenously compared to placebo. And he showed that, yeah, there is a dose response in terms of the levels. The more you give, the higher the plasma level of vitamin C. But perhaps more importantly, the higher the dose, the faster the recovery in organ function, as judged by a delta SOFA score. So greater recovery of organ function compared to placebo or compared to a lower dose. And also looking at these other intermediate endpoints, CRP, or C-reactive protein, and procalcitonin levels were lower if you gave that higher dose. And thrombomodulin, think of that as a marker of vascular injury, was also lower. So these intermediate mechanistic endpoints
made us think that this higher dose is beneficial. Barry Fowler just finished a 200-patient randomized controlled trial of this higher dose in patients with sepsis. And I won't let the cat out of the bag, but it will be announced at the ESICM meeting on October 1st and published in JAMA. And I will say that if it's time to have both the presentation and the publication come out on the same day, it's probably a very positive study. And so we're super excited about the results of this trial supporting that vitamin C is beneficial in critically ill patients. Some of the enthusiasm from vitamin C goes back to a before and after study published by Paul Merrick in Chest a couple of years ago. Therein, it was bundled with intravenous steroids and intravenous thiamine. That cocktail of those three agents actually had a very dramatic effect on mortality, 40% mortality in the untreated or control group versus 8.5% in the treated group. Now, again, it's a before and after study, and so we're not going to make a lot of inferences about it, but it got people's attention and certainly has spawned a whole host of vitamin C trials that are underway if you look on clinicaltrials.gov. We've systematically reviewed the existing vitamin C trials. In the past, vitamin C had been combined with other micronutrients, vitamin E, for example, beta-carotene, for example. And what we see here is that probably the signal comes from monotherapy intravenously with high doses. Here's an example of another trial that looked at that. And again, the sample size here, PJ, is 24 or 28. And so we're not going to shake the world up with this trial, but it's proof of concept that monotherapy, intravenous, high-dose vitamin C, here at 25 milligrams per kilogram for 72 hours, was associated with a significant reduction in mortality, but also you can look at the amount of vasopressors used, and it's a lot less. In fact, bedside nurses sort of unblind ourselves because they notice that they have to dial down the Levophed or the norepinephrine as you're administering the vitamin C. So that's probably one of the mechanisms by which it impacts clinical outcomes. We've used this to go off to our Canadian government and get a significant amount of money to support the Lovett trial, which is looking at the high-dose vitamin C in sepsis. But really what I think there's an opportunity is to translate those findings in critical ill patients, just like we did with selenium, and pivot and look at high-risk cardiac surgery, where again there's an inflammatory response that leads to organ injury. If we can identify the right patients, would high-dose vitamin C attenuate that inflammatory response and improve organ function? So this is a piece of work led by Christian and one of his students. If you're interested in learning more about that or perhaps being a part of the multi-center trial that looks at high-dose vitamin C, I'd have you speak to Christian. So in summary, are we at the end of an era? Is the story of pharmaconutrition over? Or has it just required that we step back and look at what's happened and learn from our past mistakes and design better trials? I think the day of giving combined enteral solutions with arginine, fish oils, and many other micronutrients is over, but I still think there's room for micronutrient or pharmaconutrition in certain subpopulations when we're informed by optimal dose-finding studies that now we need to go off and do the right trial to demonstrate they have an impact on clinical outcome. Thank you for your attention. Thank you so much, Darren. Уважаемые коллеги, вопросы, пожалуйста. Я знаю, что в прошлый раз не успел коллега задать вопрос, да, Даррену, после прошлого доклада. Пожалуйста. So may I ask a question about your previous instruments or measures that have been validated outside critical illness and brought into this space? So maybe, but I think the validation work needs to be done first. Yes, I see. Thank you. Oh, yeah. Еще вопросы, пожалуйста.
Okay, then I have a question, maybe not only to Darren, but to other colleagues, to foreign colleagues. И, соответственно, для наших коллег, поднимите руки, пожалуйста, кто использует витамин С рутинно в своей практике, назначает больным в кардиохирургии, септическим пациентам. Who from you use vitamin C routinely in cardio surgical patients, in septic shock patients? Could you raise hands? Just few. Ну, безусловно, одна из проблем то, что у нас в России, наверное, те, кто считал дозы, не очень удобно. Одна ампула витамина С – это 50 миллиграмм. Это означает, что если мы хотим ввести его в тех дозах, в которых они были в исследованиях, да, это получается в среднем где-то 100-150 ампул в сутки на одного пациента нужно вводить. Сестры нас проклянут, когда мы напишем в назначениях по 40-30 кубов витамина С каждые 6 часов. Хотя, безусловно, очень интересно и не очень рентабельная, скажем так, не очень затратная метод терапии. Ну, давайте посмотрим, что покажут дальнейшие результаты. Да. Вполне возможно, что через несколько лет в наших назначениях витамин С будет определенной рутиной. I have discussed that in Russia we have very specific form for vitamin C, 50 milligrams in one vial. If we give it, then our nurse should open more than 100 vials per day. That can be problematic, at least. Yeah. Just to say, and I think you'll see more of this, pharmacy companies producing and selling more concentrated versions of vitamin C, so you only need a couple of smaller vials. Yeah, you are more happy in this relationship. Okay, thank you. Хотелось бы поблагодарить лекторов за прекрасные лекции. И перед тем, как перед кофе-брейком, у меня два коротких объявления. Электронная постерная секция, кто подавал доклады, будет проходить на цокольном этаже в 13:40 после обеда, то есть там, где была регистрация. И, соответственно, по поводу обеда, после следующей секции будет обед, который будет проходить на -1 этаже, то есть для зарегистрировавшихся и оплативших оргвзнос участников, то есть с такими красными и синими бейджами. Сейчас кофе-брейк. Встречаемся здесь через 20 минут.
Коллеги, большая просьба с едой в зал не заходить.
Уважаемые коллеги, проходим в зал, пожалуйста. Уважаемые коллеги, давайте продолжим программу наших заседаний. Сейчас два доклада будут посвящены обзору наиболее интересных, по крайней мере, как показались нам с Владимиром Владимировичем, публикаций в анестезиологии и в интенсивной терапии. И я хотел бы предоставить слово как раз профессору Владимиру Владимировичу Ламиворотову с первой лекции этого заседания «Топ-публикации в анестезиологии». Пожалуйста, Владимир Владимирович. Уважаемые коллеги, еще раз здравствуйте. Ну, собственно, мы сейчас ни для кого не секрет, все уже прекрасно знаем, что мы живем в век доказательной медицины, где наши повседневные действия, когда мы лечим пациентов, они основываются на каких-то больших исследованиях, как бы не критиковали доказательную медицину, тем не менее на сегодняшний день это, то есть, золотой стандарт, когда мы лечим наших пациентов. Что такое доказательная медицина? То есть это концепция медицины, которая основана на том, что принятие каких-то конкретных решений клинических, оно должно базироваться на четких доказательствах эффективности и, собственно, безопасности, полученной в ходе желательно больших многоцентровых рандомизированных исследований. Ну и вот, собственно, я думаю, все вы знакомы, то есть если вы читаете зарубежные рекомендации, существует 3 класса доказательности от, то есть, соответственно, что всегда, то есть, рекомендуется и необходимо, до 3-го класса, то есть это негативные результаты, то есть отсутствие, скажем так, эффекта или даже какие-то отрицательные результаты, то есть мы можем этими вмешательствами навредить нашим пациентам. И существует 3 уровня доказательности. Первый – это основанный на метаанализах, многоцентровых исследованиях, это уровень. Второй – какие-то рандомизированные одноцентровые исследования, о чем сегодня уже говорилось. В принципе, как бы значимость их не такая большая. И 3-й уровень – это мнение экспертов. Ну, вот, собственно, если мы посмотрим на презентер не работает. Все работает. Все, спасибо. Значит, если мы посмотрим на иерархию доказательности, то смотрите, естественно, на первом, то есть, скажем так, фундамент – это экспертное мнение, и самый высокий класс доказательности, то есть на чем основаны современные рекомендации, это метаанализы, хотя они на сегодняшний день подвергаются довольно большой критике, и большие рандомизированные исследования, хотя у меня складывается в последнее время впечатление, что вот эту верхушку уже начинают занимать так называемые инфлюенсеры в социальных сетях, которые, скажем так, больше всего активны, репостят статьи и так далее, но не знаю, будущее покажет, насколько это правда или нет. Ну и, собственно, я бы хотел остановиться на нескольких, то есть, публикациях, которые, на мой взгляд, могут, то есть, повлиять на, скажем так, результаты, поменять нашу практику, касаемую обеспечения кардиохирургических и некардиохирургических вмешательств. И вот в прошлом году итальянские коллеги опубликовали перечень нехирургических стратегий, которые могут снижать летальность
при кардиохирургических вмешательствах. Собственно, эта согласительная конференция заключалась в особом синтезе информации, то есть сбор статей и потом проведение веб-голосования, чтобы выяснить, насколько те или иные вмешательства активно применяются в мире среди врачей. Ну вот, в частности, большое внимание было уделено ингаляционной анестезии, как вы все знаете, то есть множество было исследований опубликовано, что ингаляционные анестетики способствуют снижению летальности, инфаркта миокарда при кардиохирургических вмешательствах. Ряд метаанализов был опубликован. И вот результаты вот этой согласительной конференции показали, что ингаляционная анестезия может снижать 30-дневную летальность у кардиохирургических пациентов при реваскуляризации миокарда, но тем не менее требуются дальнейшие исследования. С этим утверждением согласились 92% участников согласительной конференции, и рутинно ее применяли 73% кардиоанестезиологов. Ну вот, собственно, ответом, но, к сожалению, вот все вот эти данные, которые были проанализированы, это были одноцентровые исследования с небольшим количеством пациентов. И вот, наконец, в марте этого года были опубликованы результаты исследования «Мириад», инициированным нашим коллегой, другом нашей России, так сказать, это Джованни Ландони, где было проведено сравнение ингаляционной и тотальной внутривенной анестезии при кардиохирургических вмешательствах. То есть это было прагматичное, многоцентровое, рандомизированное, одиночное слепое исследование, в котором участвовало 36 центров из 13 стран. Было набрано 5400 пациентов, причем надо сказать, что российские центры, которые участвовали в этом исследовании, набрали примерно половину от вот этого количества, то есть где-то 2700 пациентов. И основная гипотеза была, что использование ингаляционной анестезии при кардиохирургических вмешательствах у пациентов при операциях реваскуляризации миокарда будет способствовать снижению однолетней летальности по сравнению с тотальной внутривенной анестезией. Критерии включения – это операция изолированного КШ или на работающем сердце, или при операциях, соответственно, в условиях искусственного кровообращения. Критерии исключения и, собственно, анестезиологическое обеспечение заключалось, то есть, во-первых, как бы оно не было жестким, отказ от ингаляционной анестезии в группе с тотальной внутривенной анестезией и предполагаемые стратегии, то есть они как бы использование ингаляционной анестезии, они также представлены на слайде. Соответственно, дизайн и план статистического анализа были опубликованы 2 года назад. Принцип intention to treat, то есть в какую группу попал пациент, в той группе он должен был и проанализирован. И, соответственно, первоначально посчитали, что необходимо 10 тысяч пациентов, чтобы снизить летальность с 3% в группе с тотальной внутривенной анестезией до 2% у пациентов в группе с ингаляционной анестезией. В принципе, группы были хорошо сопоставимы по исходным демографическим показателям. Ну и, собственно, я думаю, все вы знакомы с результатами этого исследования. Оно не показало каких-либо значимых преимуществ ингаляционной анестезии в плане снижения однолетней летальности у кардиохирургических пациентов при операциях АКШ. Ну, я, честно говоря, не видел, чтобы вот каких-то других исследований, чтобы вот эти вот линии выживаемости в 2 группах, они были вот настолько плотно между собой. Собственно, 30-дневная летальность при ингаляционной анестезии составила 1,4% по сравнению с 1,3% при ТВА, и однолетняя выживаемость 2,8% при ингаляционной и 3% в группе с тотальной внутривенной анестезией. Следует отметить, что не было выявлено никаких достоверных различий в летальности между центрами, то есть, в принципе, результаты были более-менее у всех разными. Скажем так, по каким-то вторичным точкам, по осложнениям не было выявлено никаких достоверных различий между группами. Но, вот, скажем так, это не опубликованные данные. Было показано, что те пациенты, которые получали ингаляционную анестезию, у них была более низкая частота инфаркта миокарда с гемодинамическими нарушениями. То есть поэтому определенная положительная роль ингаляционной анестезии здесь имеется. Сроки активизировать пациента, поскольку известно, что чем больше жидкости в пациенте, у пациента, который находится в реанимации, соответственно, тем хуже у него прогноз, тем у него выше летальность. И вот одна из следующих статей, которая была опубликована в прошлом году, посвящена использованию рестриктивной или либеральной стратегии у пациентов при больших абдоминальных вмешательствах. Это также было многоцентровое рандомизированное исследование, которое было инициировано
Полом Майлзом в Австралии, 47 центров, 3000 пациентов, и они предположили, что рестриктивная стратегия инфузионной терапии у взрослых пациентов при абдоминальных вмешательствах, собственно, что нам и рекомендуют современные протоколы ЭРАС, приведет к снижению частоты осложнений. В качестве первичной точки они использовали опросник ВОДАС, Всемирной организации здравоохранения, соответственно, через год после операции. Также они оценивали ряд вторичных точек, острое почечное повреждение, композитный исход, уровень лактата, гемотрансфузию и длительность пребывания в палате реанимации интенсивной терапии. Критерии включения: возраст старше 18 лет и, в принципе, как бы такие довольно большие вмешательства с повышенным риском послеоперационных осложнений. И что касается инфузионной терапии, то пациенты в рестриктивной группе, то есть предполагалось, то есть, что у них они будут получать, то есть значительно меньше жидкости, то есть менее 3 литров на этапе операционном и в ближайшем послеоперационном периоде. Соответственно, пациентам в либеральной группе допускалось проведение массивной такой инфузионной терапии, общий объем где-то более 5 литров 400 миллилитров. И, собственно, результаты. Что показали результаты? То есть насколько удалось, то есть сколько была инфузия в рестриктивной, сколько в либеральной группе. В общем, в рестриктивной группе средний объем инфузии в течение, то есть с момента начала операции до 24 часов после операции составил 3,7 литра, в то время как в либеральной группе порядка 6 литров. И, собственно, как бы результаты, которые, то есть по первичной точке через год, не показали каких-то достоверных различий по свободе от недееспособности. То есть в этом плане как бы разницы между рестриктивной и либеральной инфузионной стратегией не было. Но были довольно получены интересные результаты по вторичным точкам. Те пациенты, у которых применялась рестриктивная стратегия, частота инфекции операционного поля была достоверно выше. Кроме того, частота почечного повреждения и почечного повреждения, который требовал проведения диализа, было достоверно выше у тех пациентов, которые получали рестриктивную группу. Собственно, скажем так, то есть результаты говорят, то есть, собственно, ставят вопрос о вообще как бы целесообразности использования рестриктивной стратегии, и даже если она используется, то есть это может оказать, то есть риск, увеличить риск неблагоприятного исхода у пациента. Значит, следующее исследование, следующая статья, на которую я также хотел обратить внимание, которая вышла недавно, посвящена переоперационной гипотензии. То есть, наверное, это на сегодняшний день самый такой горячий топик, hot topic, как его называют, который очень активно исследуется. Ну и вот, в частности, я бы хотел привести работу, которая была опубликована в прошлом году в журнале Anesthesiology о влиянии интраоперационной гипотензии на частоту развития инсульта при кардиохирургических вмешательствах. Это ретроспективные исследования, 7500 пациентов, которые были оперированы в условиях ИК. И, собственно, к счастью, у авторов, то есть в Америке, в Европе, есть возможность сохранять гемодинамические показатели в базе данных каждые 5, 10, 15 минут и потом их проанализировать. Ну и, собственно, дефиниция гипотензии, то есть они учитывали количество минут, проведенное при среднем АД меньше 55, от 55 до 64 и выше 65 миллиметров ртутного столба перед, во время и после искусственного кровообращения. И, собственно, что показали результаты? Показали, что частота развития инсульта у кардиохирургических, вот этой когорты кардиохирургических пациентов, она оказалась, в принципе, небольшой, 1,5%, но, тем не менее, было показано, что артериальная гипотензия, то есть снижение артериального давления менее 55 мм ртутного столба, ассоциировалась с развитием инсульта в послеоперационном периоде, хотя понятно, что как бы и были выявлены другие факторы риска развития инсульта. Это старший возраст, это гипертензия перед операцией, это сочетанные хирургические вмешательства, экстренные вмешательства, длительные ЭК и послеоперационная фибрилляция предсердий. То есть, в принципе, эти факторы, они уже давно хорошо были изучены. Следующая проблема, следующая, скажем так, статья посвящена гемотрансфузии. То есть, как вы знаете, кардиохирургические вмешательства
определенные виды сопровождаются большой частотой гемотрансфузии, которая, в свою очередь, может быть ассоциирована с неблагоприятным исходом. И я как бы здесь привожу статью, ну, довольно старую, да, 2017 года, посвященную рестриктивной или либеральной стратегии гемотрансфузии в кардиохирургии, но тем не менее, значит, это было многоцентровое рандомизированное исследование, 5000 пациентов, и авторы предположили, что использование рестриктивной стратегии гемотрансфузии будет не хуже, чем проведение либеральной у кардиохирургических пациентов. И они рандомизировали пациентов на две группы. В одной группе гемоглобин, кровь интраоперационно переливалась, когда гемоглобин снижался менее 75 грамм на литр. В другой группе такая граница была 95 грамм на литр, что в принципе как бы достаточно высоко, если согласитесь, то есть что мы используем на сегодняшний день. И первичная конечная точка была комбинирована, это смерть от любой причины, нефатальный инфаркт миокарда, инсульт, острая почечная недостаточность, требующая диализа. И был проанализирован ряд вторичных точек. Соответственно, критерии включения – это возраст старше 18 лет, обязательно операция в условиях искусственного кровообращения и довольно высокий риск развития осложнений, аддитивный евроскор более 6 баллов. При анализе было показано, что там, где использовалась либеральная стратегия трансфузионной терапии, уровень гемоглобина в послеоперационном периоде был как бы достоверно выше по сравнению с рестриктивной, но в принципе никаких достоверных различий авторы не обнаружили, что говорит о том, что нет как бы уровень, то есть граница для переливания крови 75 грамм на литр, она также безопасна, как и 95 грамм на литр. Но в принципе как бы субанализ показал довольно интересные вещи, что преимущество либеральной, скажем так, вернее, либеральной гемотрансфузии могут наблюдаться у молодых пациентов. То есть молодым пациентам необходим более высокий уровень гемоглобина для поддержания нормальной кислород-транспортной функции системы кровообращения. Ну вот, собственно, 6-месячные результаты этого исследования, они, скажем так, также показали отсутствие достоверных различий по композитной точке, по летальности. Но, опять же, в либеральной группе, вот смотрите, по возрастам, 40 меньше 45 лет, лучшие результаты 54 и так далее. До 65 лет отчетливый эффект, положительный эффект либеральной стратегии при проведении, скажем так, трансфузионной терапии. И вот эти данные, они явились основанием для проведения исследования TRIX-4, которое сейчас как бы только обсуждается, скажем так, этой же группы авторов. Это будет многоцентровое международное исследование, которое будет оценивать влияние рестриктивной и либеральной гемотрансфузионной стратегии у пациентов моложе 65 лет. Следующее исследование, ну, на котором я подробно, наверное, не буду останавливаться, PJ подробно о нем рассказал. Скажем так, ну, мне хотелось бы сказать, что, наверное, это первое в своем роде исследование, которое показало, что терапия пациентов с субклиническим повреждением миокарда, то есть когда нету клиники, но есть увеличение тропонина, оно может оказывать благоприятное влияние на, соответственно, на исходы. Следующее исследование, которое также, скажем так, которое было опубликовано буквально 4 недели назад, этой же группы авторов, то есть PJ Devereaux опять здесь был главным исследователем. Это исследование по изучению инсульта у пациентов при некардиохирургических вмешательствах. Это исследование Neurovision месяц назад опубликовано было в Lancet. Проспективное, 1114 пациентов, и авторы захотели выявить связь между переоперационным инсультом и когнитивной дисфункцией через 1 год после некардиохирургических вмешательств, поэтому они включили довольно, ну, то есть возрастных пациентов старше 65 лет, некардиохирургическое вмешательство и, скажем так, для оценки длительность госпитализации более 2,5 суток. То есть это пациенты высокого риска по развитию переоперационных осложнений. И вот что они показали. То есть вот это они использовали МРТ от 2 до 9 суток после операции, где выявляли новые очаги инсульта, причем у ряда пациентов, скажем так, было несколько очагов, которые в послеоперационном периоде никак не проявлялись. Если бы этим пациентам не сделали МРТ, то эти, скажем так, инсульты, они были бы упущены.
Переоперационный инсульт в данном исследовании развился у 78 пациентов, то есть это около 7%, и он, скажем так, был абсолютно ассоциирован с риском однолетней нейрокогнитивной дисфункции. Кроме того, у этих пациентов, у которых развился переоперационный инсульт, риск делирия, то есть делирий встречался в 2 раза чаще, что, соответственно, как бы ставит вопрос о, скажем так, необходимости мониторинга и функций центральной нервной системы и проведения дальнейших исследований в данном направлении. Ну и, собственно, в качестве заключения я бы хотел анонсировать выход. Я, к сожалению, сейчас не могу о них говорить. Это рекомендации Европейского общества кардиоторакальных хирургов совместно с рекомендациями Европейского общества кардиоторакальных анестезиологов и Европейского борда по перфузии, которые разрабатывались в течение 2 лет, и выход их, то есть и анонс, состоится на Европейском конгрессе кардиоторакальных хирургов. Собственно, эта статья, как бы эти рекомендации, они будут опубликованы, так что, скажем так, на мой взгляд, это тоже довольно важная статья, то есть, скажем так, ну, можно сказать, первые мультидисциплинарные рекомендации по проведению искусственного кровообращения у взрослых пациентов. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Владимир Владимирович. Уважаемые коллеги, вопрос, пожалуйста, к докладчику. Я думаю, что у нас во многом созвучны, скажем, обе презентации, и, может быть, если у кого-то будут какие-то вопросы или комментарии, можно будет высказаться после второго доклада. Ну, а я приглашаю на трибуну Михаила Юрьевича, который расскажет по, скажем так, на его взгляд, наиболее значимым публикациям в интенсивной терапии. Пожалуйста, Михаил Юрьевич. Добрый день, уважаемые коллеги. Большое спасибо еще раз, Владимир Ильич, за приглашение на конференцию. Здесь всегда очень собирается заинтересованная аудитория. В этом году нам повезло еще и с погодой. Безусловно, также одним из таких позитивных моментов, которые отметил, то, что на каждой конференции все меньше и меньше людей пользуются наушниками при переводе иностранных лекторов. Сегодня был достигнут абсолютный рекорд. Примерно лишь половина участников сидели с наушниками. То есть я сделал вывод, что половина понимают с лету по-английски. Да? И, безусловно, очень важно читать литературу и на русском языке, и очень важно читать те наши анестезиологические, реанимационные журналы, которые выходят в России. Но все-таки сегодня мы в обоих сообщениях в основном будем говорить о тех публикациях, которые появились в первую очередь в ведущих зарубежных журналах, и обсуждаем те моменты, которые отчасти отражены и в наших российских публикациях по мотивам этих работ. Итак, те публикации, которые мне понравились в течение последнего года по интенсивной терапии. Основной критерий, который использовал в выборе публикаций, статей масса. Я думаю, что наверняка многим из вас приходят в ваших социальных сетях, мессенджерах, приходят в имейлах, приходят рассылки по каждую неделю по тем или иным статьям, которые появляются в литературе. Но так или иначе, основной критерий, который я старался использовать, это те исследования, публикации международного уровня, которые не только опубликованы в, скажем так, ведущих журналах, но и те, которые повлияли либо могут повлиять на мою клиническую практику за последнее время, и также те рекомендации, которые включены в современные гайдлайны по ведению больных в критических состояниях. Владимир Ильич уже говорил про принципы доказательной медицины, да, напомнив про классификацию. Безусловно, при всех издержках доказательной медицины мы должны принимать во внимание эти результаты, и более того, те клинические рекомендации российские, которые появляются в результате работы общественных различных организаций, там, Федерации анестезиологов, реаниматологов, ассоциации хирургов, акушеров, гинекологов и так далее, которые проходят через Минздрав. Что интересно, будучи соредактором одних из рекомендаций, я обратил внимание, что на уровне Минздрава идет даже определенный скрининг, и они просят оставить лишь те заключения в российских клинических рекомендациях, которые опираются на метаанализы или на рандомизированные исследования. То как раз о чем вы говорили, эти вещи дошли и до нашей страны, в том числе при принятии клинических рекомендаций. Так вот, те публикации, которые особенно заинтересовали меня в 2019 году. Безусловно, у нас кардиоконференция, да, поэтому на первое место я поставил ряд публикаций по кардиогенному шоку.
Буквально месяц назад, в августе, в журнале Current Opinion Critical Care вышли рекомендации по кардиогенному шоку. Я думаю, что некоторые из вас являются членами Европейского общества анестезиологии. Так вот, сразу хотел сказать, что вот эти два довольно неплохих журнала, Current Opinion Critical Care и Current Opinion Anesthesiology, они включены в регистрационный износ в ваше общество Европейское анестезиологическое, и вы можете абсолютно бесплатно скачивать эти статьи, читать. Поэтому этот журнал достаточно доступен для, по крайней мере, нескольких сотен российских коллег, тех, кто ездит регулярно на европейские общие митинги по обществу медицины, Европейского общества анестезиологов. Так вот, в этом августовском номере журнала сделан обзор тех рекомендаций по ведению кардиогенного шока, которые могут быть использованы в клинической практике. Это достаточно большая группа американских рекомендаций, 3 рекомендации последние и 3 последние европейские рекомендации по ведению кардиогенного шока. Давайте посмотрим более подробно, чем они друг от друга отличаются, что из того, что представлено на слайде, мы используем в нашей клинической практике. Безусловно, первый раздел этих рекомендаций – это мониторинг. И мы видим здесь большая часть современных рекомендаций предусматривает ведение больных с кардиогенным шоком как раз с артериальным, с инвазивным мониторингом артериального давления. В отношении катетеров легочной артерии здесь как раз желтый уровень доказательности, возможно, да, ряду пациентов по американским рекомендациям. То есть его доказательная база, она потихонечку несколько как бы снижается со временем, с годами, с 2017 года по сравнению с 2013 годом. Также мы можем увидеть, что при кардиогенном шоке поднимается вопрос не только о вазопрессорной терапии, но и некоторые пациенты могут иметь гиповолемическую форму, да, то есть встает вопрос и о адекватном контроле инфузионной терапии. И по вазопрессорной антропной терапии, безусловно, в последних рекомендациях приоритет отдается норадреналину, говорится об опасностях допамина с аритмиями, да, с меньшей клинической эффективностью. По реваскуляризации здесь практически определенный такой консенсус с ранним инвазивным подходом, с раскрытием инфаркт-зависимой артерии, с фибринолизом в тех ситуациях, когда в течение первых 2 часов недоступен инвазивный подход, и около 3% больных могут подойти для экстренного аортокоронарного шунтирования, стволовые больные, мультисосудистое поражение, проблемы с выполнением как раз стентирования. В отношении механической циркуляторной поддержки вспомогательного кровообращения мы видим, что здесь баллонная компульсация, которая была в рекомендациях еще 2013 года, сейчас она уходит, и ее место лишь при митральной регургитации и при дефекте межжелудочковой перегородки на фоне кардиогенного шока остается. И, безусловно, это возможность применения других методов вспомогательного кровообращения и госпитализация пациента в специализированные центры, в кардиоцентры, где он может получить наиболее квалифицированную терапию. Европейские рекомендации. Мы видим, что последние из них как раз они имеют целый ряд пробелов и по мониторингу, и по вазоактивной терапии. Да, то есть лишь, например, скупое упоминание о вентиляторной поддержке, инотропной поддержке без спецификации. Ну, в общем-то, тенденция также остается, да, то есть предпочтение как более безопасному препарату к более управляемому норадреналину, возможность применения добутамина при синдроме низкого сердечного выброса, коррекция возможной гиповолемии. Да, по многим из этих рекомендаций нет градаций, да, доказательности. Общий подход инвазивный, опять-таки, для раскрытия инфаркт-зависимой артерии. И, собственно, европейские рекомендации более жестко относятся к контрпульсации по сравнению с американскими, опять-таки уделяя достаточно дискутабельным уровнем доказательности также применение этого метода лишь при митральной регургитации или дефекте межжелудочковой перегородки. Ну и, безусловно, рекомендация госпитализации в кардиоцентры. То есть в этом схожие европейские и американские рекомендации. Но буквально в июле этого года
вышла еще одна из рекомендаций по классификации кардиогенного шока. Это журнал интервенционистов, да, то есть получается, что журнал тех ангиографистов, которые занимаются стентированием, да, но это консенсусная рекомендация и кардиологов, и интенсивистов, и кардиоторакальных хирургов. То есть достаточно большая группа авторов, большая группа экспертов в них поучаствовала на мультидисциплинарной основе. И в этих рекомендациях была принята градация стадий кардиогенного шока по тому же принципу алфавита, как, например, при сердечно-легочной реанимации A, B, C, D, E. И на основании этого предложен дифференцированный подход к стадийному лечению шока, кардиогенного шока. То же, что сделано, например, там, при септическом шоке, при некоторых других видах шока. Собственно, основная идея этих рекомендаций, да, этой публикации, это классификация кардиогенного шока в виде пирамиды A, B, C, D, E, да, то есть в начале, в основании этого пирамида более легкие пациенты, в группе риска по развитию шока, дальше начальная стадия шока, классический шок, ухудшающиеся пациенты и пациенты уже с остановкой кровообращения, экстремально тяжелые пациенты с кардиогенным шоком на острие этой пирамиды. Так вот, если мы посмотрим от основания дальше к верхушке, A, да, то есть первая буква английского алфавита, пациенты at risk, да, то есть пациенты в группе риска по развитию кардиогенного шока. Это те больные, у кого нет еще гипотензии, нет явлений синдрома низкого сердечного выброса, нет признаков тяжелой гипоперфузии, нормальный лактат, нормальная газа крови, нет хрипов легких, нет признаков отека легких. Но это пациенты, они, поскольку они имеют инфаркт миокарда, большой инфаркт миокарда или исходно постинфарктный кардиосклероз и сердечная недостаточность, эти пациенты находятся в группе риска по развитию этого состояния, они требуют повышенного внимания. Второй слой этой пирамиды, да, beginning, да, буква B, это начинающийся кардиогенный шок, пациент, у которого есть уже признаки относительной гипотензии и тахикардии, либо снижение артериального давления меньше 90 систолическое, либо тахикардия больше 100. Эти пациенты также еще пока не имеют метаболического ацидоза, не имеют гиперлактатемии, но у них уже может повышен мозговой натриуретический пептид, да, то есть есть дилатация полостей сердца, у них появляются хрипы в легких, то есть уже появляются признаки начального отека легких, повышено давление венозное давление повышено в еремных венах. То есть это пациенты, которые вот-вот могут вкатиться в кардиогенный шок. И следующий слой пирамиды, буква C, да, это как раз классик кардиогенный шок. Да, то есть это пациенты, у которых есть признаки гипоперфузии, которые требуют активного лечения с помощью инотропной, вазопрессорной терапии, с помощью вспомогательного кровообращения вплоть до ЭКМО в некоторых ситуациях. И это пациенты, у которых клиника не только гемодинамической нестабильности, но и органной дисфункции с признаками гиперволемии, с признаками отека легких, хрипы, нарушение перфузии, холодные конечности, нарушение ментального статуса, снижение диуреза, повышение лактата больше 2, повышение креатинина, и другие клинические признаки кардиогенного шока со снижением сердечного индекса, как правило, меньше 2,2, с повышением давления заклинивания, если стоит катетер Сванганса, и с снижением артериального давления, требующим вазопрессорной поддержки для поддержания целевых показателей среднего артериального давления, обеспечивающих перфузию. Следующий слой, опять-таки, этой пирамиды, это стадия D, это deteriorating, да, то есть получается, что это ухудшающиеся пациенты, у них клиника кардиогенного шока, но он становится все хуже. Нарастают дозы вазопрессоров, ухудшается гемодинамика, нарастают признаки органной дисфункции, то есть это больные, которые вот-вот могут уже показать признаки остановки кровообращения и стать уже совсем критическими, как, собственно, буква И, вершина этой пирамиды, экстремис, да, это пациенты, у которых на фоне кардиогенного шока развивается остановка кровообращения, требующая сердечно-легочной реанимации или экстракорпоральной мембранной оксигенации. Это пациенты практически без пульсовой активности, пациенты, требующие электроимпульсной терапии, пациенты с тяжелым метаболическим декомпенсированным ацидозом, с тяжелой гиперлактатемией, там больше 5, и с тяжелой артериальной гипотензией, требующей вазопрессорной поддержки и с рефрактерными какими-то нарушениями ритма, повторяющимися, типа фибрилляции желудочков или желудочков тахикардии. Это вот такая пирамида, которая
систематизирует всех наших пациентов с кардиогенным шоком. И также в этой публикации эти пациенты классически разделяются на больные сухие, больные мокрые, да, больные без признаков отека легких, пациенты с признаками отека легких. У группы больных порядка 15-20% может быть дистрибутивный шок. У больных с кардиогенным шоком, да, то есть вазодилатации как раз, где норадреналин может быть особенно эффективен, или даже с гиповолемией, требующей инфузионной терапии, об этом тоже нужно помнить, что эти пациенты разные. И пациенты с так называемый теплый, холодный шок, с вазоконстрикцией, либо с вазоплегией, также они могут находиться в нормальном волемическом статусе, либо находиться уже с признаками тяжелой гипоперфузии. Поэтому в конце этих двух публикаций авторы делают определенное заключение о том, что мы можем еще сделать, да, какие возможные дальнейшие направления лечения и ведения таких пациентов. Оценка новых методов мониторинга, да, например, оценка биохимических различных показателей, оценка оптимальных целей для терапии в плане сердечного индекса, объемов сердца и прочее. Оценка оптимальной стратегии ведения гемостаза у таких пациентов. Безусловно, предпочтение дается в последние годы лучевому доступу, да, при стентировании у интервенционных кардиологов. Какие методы механической поддержки кровообращения лучше использовать, какова роль ЭКМО при рефрактерном кардиогенном шоке. И опять-таки делается вывод о необходимости мультидисциплинарного подхода для адекватного ведения таких пациентов. Но я очень надеюсь, что также в российских клинических рекомендациях по кардиогенному шоку, которые Комитет по кардиоанестезиологии ФАР начинает разрабатывать, тоже эти направления они будут отражены. Еще одно направление, которое меня заинтересовало в течение последнего года, это гликокаликс. Наверное, многие, по крайней мере, мужчины, которые сидят в аудитории, они ходят время от времени на рыбалку, и каждый раз, когда у вас рыба выскальзывает из рук, это не вы виноваты, это виноват гликокаликс, который покрывает рыбу, это вот слизь, которая покрывает чешую рыбы, это и есть гликокаликс, да, одно из проявлений гликокаликса. Поэтому гликокаликс есть не только в организме человека, но и во многих других живых существах. И, собственно, гликокаликс – это выстилка эндотелия, да, это часть сосудистого барьера, который представляет собой гель, да, гелеобразную структуру между кровью и между эндотелием, защищает эндотелий и является такой промежуточной средой, где происходит обмен электролитами, жидкостью и целым рядом медиаторов между стенкой эндотелия и кровью. Так вот, местное и системное воспаление, в том числе во время кардиохирургических вмешательств, приводит к изменениям в структуре физиологии гликокаликса и в результате к его дисфункции и к развитию целого ряда неблагоприятных последствий. При этом разрушение гликокаликса оно ведет к синдрому капиллярной утечки, к выходу альбумина жидкости в межклеточное пространство и к усилению тканевого отека. Эти изменения очень активно обсуждаются в течение последних лет. Мы видим гликокаликс в норме, да, вот слой геля, который покрывает эндотелий, а то, что происходит, например, при сепсисе, да, при системном воспалении, он разрушается и возникает на фоне капиллярной утечки проникновение различных элементов в тканевой интерстиций. Собственно, гликокаликс состоит из гликозаминогликанов: гиалурон, гепарансульфат, хондроитин, синдикан, белки. И при воздействии эндотоксинов, экзотоксинов, различных медиаторов воспаления происходит разрушение этих гликозаминогликанов и как раз нарушение целостности эндотелия на следующем этапе. Собственно, по сравнению с нормальным эндотелием мы видим, что происходит по данным электронной микроскопии на фоне повреждения гликокаликса при многих критических состояниях. И, безусловно, и воспаление, и сепсис, и искусственное кровообращение, они ассоциируются с тяжелым повреждением гликокаликса эндотелия, и это приводит к повреждению микроциркуляции, к ее нарушению и к дальнейшей капиллярной утечке. Собственно, целый ряд медиаторов, про которые мы уже говорили, приводят к активации гипороназы, к металлопротеиназ, которые и разрушают эндотелий. И если мы посмотрим на содержание компонентов гликокаликса, например, при септическом шоке или после искусственного кровообращения, оно больше, чем в норме, больше, чем у здоровых людей. Я уже говорил, что гликокаликс повреждается и в кардиохирургии, и его повреждение, безусловно, носит комплексный характер и зависит от того, насколько длительно было
пережатие аорты, насколько длительно ишемия, насколько длительно искусственное кровообращение, насколько выражен системный воспалительный ответ, были ли микроэмболия, была ли гипероксия, каков объем инфузионной терапии, потому что инфузионная терапия также может избыточно повреждать гликокаликс. И мы видим, что активация тех же интерлейкинов, фактора некроза опухолей, селектинов на мембране эндотелия будет вести как раз также к повреждению гликокаликса при целом ряде кардиохирургических вмешательств, так же, как и при сепсисе. Примечательно, что на фоне сердечной недостаточности у наших кардиохирургических больных уже исходно функция гликокаликса может быть нарушена за счет гиперволемии, за счет роста гидростатического интерстициального давления, за счет отека легких интерстициального и дальнейшее повреждение эндотелия на фоне искусственного кровообращения и самой операции может приводить к еще большему повреждению гликокаликса и к еще большей капиллярной утечке. При этом, безусловно, проводя инфузионную терапию и оценивая состояние наших пациентов, мы понимаем, что именно гликокаликс он вмешивается в классическое уравнение Старлинга и ведет к изменению принципов понимания соотношения между гидростатическим давлением и интерстициальным давлением в органах. Примечательно, что при кардиохирургических вмешательствах повреждение гликокаликса оно может быть взаимосвязано с целым рядом других параметров, гемодинамических параметров, биохимических параметров. Буквально наше недавнее исследование, да, которое показало, что оно может быть взаимосвязано и с NT-proBNP, и с сердечным индексом. И мы видим, как повреждается гликокаликс, и как изменяется содержание его компонентов синдикана и гепаран-протосульфата при кардиохирургических вмешательствах. И чем больше повреждается компоненты гликокаликса, тем больше прогнозируются метаболические расстройства, в частности гиперлактотемия. То есть сначала повреждается гликокаликс, а потом уже через сутки мы видим большее проявление ишемии реперфузии, больше гиперлактотемию, чем у тех пациентов, у кого не было такого повреждения. И что интересно, мы видим корреляцию, положительную корреляцию компонентов гликокаликса с длительностью госпитализации в отделении реанимации в стационаре. То есть это не просто биохимия, не просто красивые картинки, но чем больше повреждается гликокаликс, тем больше эти пациенты требуют внимания, тем более интенсивной терапии они требуют, и тем больше они задерживаются и в реанимации, и в стационаре. Еще одна статья, которая привлекла меня внимание в этом году, это исследование ROSE. 1000 больных с ОРДС, исследование релаксантов. Использовать их или не использовать. Речь шла именно о тяжелом ОРДС. Большое исследование, исходно характеристики пациентов в группе с релаксантами и без релаксантов, они достоверно не различались друг от друга. Ну и, собственно, не было существенных различий и по основным точкам, да, как по первичному исходу летальности, так и по вторичным точкам. Что интересно, большая частота серьезных гемодинамических осложнений была в группе, получавшей мирелаксанты. Мы видим, что практически у большинства больных от введения релаксантов к вторым-четвертым суткам после начала ОРДС удалось уйти, да, то есть эти пациенты уже не требовали введения релаксантов. И мы видим, что существенные различия также были по глубине седации. Пациенты, получавшие релаксанты, они требовали более глубокой седации, чем те больные, которые не получали релаксанты. Отчасти этим объясняется различие по гемодинамике, например. То есть продленная инфузия цисотракуриума, авторы использовали нимбокс, да, инфузию в этом исследовании, больным с умеренным и тяжелым ОРДС с отношением ПО2-ФИО2 меньше 150, с ПДКВ больше 8, который типичный для больных с ОРДС, оно привело к отсутствию различий по летальности, и параметры вентиляции у этих групп они также как бы достоверно не различались. Летальность не различалась, ни госпитальная летальность, ни реанимационная летальность. В этом исследовании ROSE противоречит с предыдущей работой Папазяна, автора из Марселя, в исследовании Курасис несколько лет назад. Они показали наоборот, что применение релаксантов при тяжелом ОРДС уменьшает десинхронизацию с респиратором и повреждение легких, снижает баротравму, количество осложнений, летальность. Действительно, есть определенные физиологические обоснования для использования релаксантов у некоторых больных. Исследование японских авторов, довольно известное, которое показало, что если мы видим пациента с легким ОРДС, но при этом у него отсутствует спонтанное дыхание, если мы вводим ему релаксанты, то повреждение легких становится больше. И наоборот, если это пациенты с тяжелым ОРДС, пациенты, которые борются с респиратором, десинхронизируются, то у них, если мы не назначаем релаксанты, повреждение легких становится больше.
Но, опять-таки, пациенты бывают разные. И если мы посмотрим на очень недавнее как раз исследование, сравнивающее эти две работы, мы видим, что в исследовании Роуз в последней работе, это больные были с более ранним ОРДС, эти пациенты получали более легкую седацию в контрольной группе, и скажем так, более положительные исходы предыдущей работы марсельских авторов могли быть обусловлены тем, что больные без релаксантов, они получали более глубокую седацию, что может сопровождаться и повышенной частотой асинхронии, вентилятор-индуцированного повреждения легких и делирия, что, собственно, в этой работе и было отмечено. Ну, как в конечном итоге быть, да, то есть назначать или не назначать релаксанты, да, у больных с тяжелым ОРДС, мы должны помнить, что назначение релаксантов может сопровождаться повышением количества гемодинамических осложнений из-за того, что эти пациенты требуют более глубокой седации, им требуется больше норадреналина, да, для поддержания адекватных цифр артериального давления. И, безусловно, к назначению релаксантов при тяжелом ОРДС мы должны подходить дифференцированно. Не назначать их всем пациентам, у кого ПО2, ФиО2 меньше 150, а в первую очередь обеспечить адекватную седацию. Если больной на фоне седации не борется с респиратором, нет дисинхронии, мы можем не использовать релаксанты в данной ситуации. Но если мы видим у пациента асинхрония, если у него нарушен газообмен, тяжелая гипоксемия, гиперкапния, и мы не можем с помощью седации добиться адекватной его синхронизации, то в данной ситуации без релаксантов, наверное, все равно не обойтись. Но назначать их всем больным с ПО2, ФиО2 менее 150, наверное, не стоит, о чем говорит нам как раз это достаточно важное исследование. Еще одна работа, довольно интересная, посвящена она введению дексмедитамидина для седации пациентов, находящихся в отделении интенсивной терапии больше суток. 4000 пациентов. В одной группе дексмедитамидин назначали для седации, в другой группе обычную седацию, пропофол, мидазолам или их сочетание. В основном пропофол у большей части пациентов это было. Также пациенты абсолютно сравнимые по своим базисным характеристикам, исходным характеристикам. И в конечном итоге исследование показало, что нет различий по летальности между группами дексмедитамидина и обычной седации, но пациенты в группе дексмедитамидина на один день у них был меньше без комы. То есть чуть, скажем так, быстрее они выходили из седации по сравнению с группой, получавшей терапию пропофолом, мидазоламом или другими препаратами. Не было различий по пациентам, получавших как легкую седацию, так и тяжелую седацию, то есть абсолютно одинаковые цифры. Но, что интересно, больше осложнений было зарегистрировано со стороны гемодинамики в группе дексмедитамидина. В частности, гипотензия и брадикардия вплоть до остановки кровообращения. Здесь была достигнута статистическая значимость, причем довольно такая существенная. И в этом как раз различие данной работы по сравнению с более ранними исследованиями дексмедитамидина, которые показали его благоприятные эффекты. Но предыдущие работы были меньшего размера, не было специфических целей седации. Здесь использовали как раз авторы шкалу РАС, да, то есть был унифицирован уровень седации. И в предыдущих работах была более короткая седация. Поэтому мы видим, что те работы, которые были проведены в этой области ранее, да, которые показывали, что альфа-агонисты снижают частоту делирия, время вентиляции, пребывания в отделении реанимации по сравнению с бензодиазепинами, они не принимали во внимание этой работы. И если мы посмотрим на недавние рекомендации по седации пациентов в критическом состоянии, мы увидим там как раз дексмедитамидин рекомендован, да, при возбуждении, при отлучении от респиратора и когда эта седация является более предпочтительной по сравнению с другими видами седации. Что интересно, если мы посмотрим на результаты нашего российского многоцентрового исследования, как раз в этой аудитории присутствует ряд из тех людей, которые принимали в нем участие, да, Александр Львович принимал участие в этой работе. Также мы отмечали около 20% осложнений гемодинамических, брадикардия либо гипотензия. Причем, что интересно, они отмечались в основном у пациентов в первые сутки. В первые сутки на начальных этапах, потом стабилизировалась гемодинамика. И, как правило, в этой работе мы использовали постоянную инфузию без болюсной дозы. И в целом она показала относительно неплохие эффекты данного вида седации. Поэтому тоже результаты этой работы, они должны, наверное, заставить нас задуматься, да, что в любом случае результаты этой работы не должны нас двигать назад к инфузии сибазона и мидазолама у всех этих пациентов. Да, то есть однозначно
пропофол и альфа-2 агонисты, они лучше бензодиазепинов. Но при назначении альфа-2 агонистов необходимо титровать их дозировки, необходим индивидуализированный подход, чтобы избежать гемодинамических осложнений, которые особенно актуальны у кардиохирургических больных. И, наверное, нужно подумать о том, что болюсная дозировка все-таки лучше постараться без нее в виде постоянной инфузии, титрования. И помните об опасности гипотензии и брадикардии при назначении этого препарата в первые сутки. Ну и, собственно, последняя работа, на которой я хотел остановиться, она продолжает тему Fast Track, да, ранней активизации после кардиохирургии, ранней активизации в отделении реанимации. Это исследование японских авторов, журнал Critical Care Medicine. Здесь в эту работу авторы брали пациентов с прогнозируемым пребыванием в отделении реанимации больше 2 суток, и исследование сравнивало тех пациентов, которые были в клинике в 2014-2015 годах, и после этого была введена программа ранней активизации последующие 2 года. То есть это исследование, оно, скажем так, не совсем отвечает критериям перспективности и рандомизации. Тем не менее, достаточно интересная работа. Программа реабилитации включала в себя комплекс упражнений у таких больных для их активизации. Всем пациентам проводилось комплекс этих мероприятий с первого дня в отделении реанимации, минимум 20 минут. В этом плане, обратите внимание, у японцев очень неплохое отношение сестер к пациенту, 2 сестры на 1 больного и 2 доктора на 1 пациента. Вот. Мне довелось бывать в Японии, в многих больницах так и есть. То есть они берут количеством, и в этом плане обеспечивают достаточно неплохой уход за пациентом. Но в отличие от их предыдущей практики, где занятиями с реанимационными больными занимался только физиотерапевт, если доктор писал это в назначении, то в программе ранней реабилитации, повторюсь, реабилитация физическая была назначена всем пациентам, кто прогнозировался быть больше 2 суток. То есть это делалось по умолчанию. И как раз, не вдаваясь в, скажем так, в глубокую характеристику сравнения этих групп, скажу, что это был мультидисциплинарный подход, то есть доктора и сестры были проучены необходимости реабилитации, и в реабилитации участвовали не только физиотерапевты, но и реанимационные сестры и реанимационные врачи у таких пациентов. В этом основное отличие подхода до и подхода после. Здесь более подробно описана как раз та методика, которую они проводили. Также реабилитация предусматривала оценку седации у такого пациента, то, что не было раньше по шкале РАС, что еще раз показывает важность применения этой методики для того, чтобы уменьшить опасность избыточной седации. И мы, если посмотрим на результаты этой работы, мы увидим, что по исходным характеристикам это были абсолютно сравнимые группы, не было различий ни по их нозологическому статусу, ни по каким-то демографическим данным, ни по органной дисфункции. И что примечательно, в группе ранней активизации отмечалось значимое снижение летальности, практически в 2 раза снижалась летальность, снижалась продолжительность искусственной вентиляции легких и существенно снижалась продолжительность пребывания в отделении реанимации и в стационаре. Кроме того, улучшалась физическая форма этого пациента при выписке, да, то есть он мог, соответственно, не лежать, а вставать, ходить, вести активный образ жизни. Снижалась выраженность органной дисфункции по шкале СОФа, и примерно на 27% снижались расходы на лечение такого пациента, что тоже существенно. То есть, несмотря на некоторые затраты на проведение физиотерапии, это окупалось тем, что этого пациента раньше можно было выписать из клиники. И вот расходы как раз показаны, что было до и что было после, да, то есть достаточно значимое, ощутимое снижение расходов на ведение таких больных. Ну и в конечном итоге это исследование, оно заставляет нас еще раз вспомнить один из основных принципов профилактики делирия у наших реанимационных больных, группа И, да, Early Mobility and Exercise. То есть как можно раньше ставить таких больных на ноги, заниматься упражнениями и заниматься физиотерапией у таких больных. Неосложненные кардиохирургические пациенты, которые переводятся на следующее утро, безусловно, этого не требуют. Они сами встанут и пойдут, но те пациенты, которые задерживаются в отделении реанимации, пациенты с неблагоприятным преморбидным фоном, они, безусловно, требуют задуматься, не нужен ли им такой подход по реабилитации, то есть по комплексу мероприятий для улучшения функции и снижения индивидуализации, и по мобилизации, то есть как раз те мероприятия, которые направлены на то, чтобы эти пациенты стали более подвижными, как можно раньше начинали есть, пить, пересаживаться, вставать на ноги, и это как раз способствует улучшению клинического исхода. То есть разные моменты, да, то есть простейшие приемы, которые не требуют больших затрат. Сгибание и разгибание рук и ног,
высаживание, вертикализация с помощью персонала. Если пациент, нельзя его присадить, то активное сгибание в конечностях, опять-таки в положении на спине, повороты, прогулки. Это пациент из нашей клиники, 78 лет, кардиогенный шок, оперирован, экстренная КШ была сделана в связи с ангиографическими проблемами, стволовой больной и многососудистое поражение. Вот у него как раз замедленный выход после кардиогенного шока, он крутит велосипед, занимается кинезиотерапией и своими ногами потом покидает отделение реанимации, вернувшись, в общем-то, к обычной жизни, не инвалидизируясь и обладая неплохим ментальным статусом. Поэтому по реабилитации мы должны помнить, наверное, не только у кардиохирургических, но и всех пациентов, что наших пациентов нужно поворачивать, присаживать. Есть разные уровни, есть разные системы, которые предусматривают эту методику. И не случайно как раз реабилитация и мобилизация у пациентов отделения реанимации, они вошли в 2018 году как раз в итоги консенсусной конференции по седации и по предотвращению боли, делирия и неподвижности у таких больных, которые находятся в нашем отделении реанимации. Но, безусловно, ранняя активизация, она доступна не только в Японии или где-то далеко за рубежом. Мы должны помнить о том, что у любого осложненного нашего пациента мы должны ее использовать. Этому не помеха ни инвазивный мониторинг, ни катетер пика в бедренной артерии, ни продленная веновенозная гемофильтрация. Если об этом, в общем-то, позаботиться, то это не сопровождается ни слишком ранней экстубацией, да, удалением интубационной трубки, ни выскакиванием дренажей. И эти пациенты скорее встают на ноги и потом возвращаются к активной жизни. В заключение я хотел бы еще раз сказать, что, безусловно, в последние годы очень много негативных исследований. Негативные исследования вот, по релаксантам, негативные исследования там, по ряду методик, включая ЭКМО, негативные исследования по дексметитамину, о котором мы говорили, тромбомодулин, новый препарат, в котором тоже мы участвовали, большое многоцентровое исследование в JAMA в этом году было опубликовано при сепсисе, тоже не показало снижение летальности. Левосеминдан, да, церебральная оксиметрия, масса методик, но мы должны помнить, что эти негативные исследования, они важны не только потому что зачем это применять? Это не помогает. Да, это далеко не всегда так. Это не значит, что все эти методы нельзя использовать в медицине критического состояния. Для каждого из них должна быть своя ниша. То есть мы должны найти ту категорию больных, у кого эта методика может оказаться полезной. И нет универсального подхода к однотипному лечению критических состояний. Даже кардиохирургические пациенты, которые сами по себе представляют довольно интересную модель ишемии реперфузии, да, по сравнению с многими септическим шоком там, и с ОРДС, эти пациенты, они разные. Одно дело пациент с ЭК, без ЭК, одно дело КШ, другое клапан. И даже у этих пациентов подходы и к анестезии, и к проведению методов интенсивной терапии могут оказаться различными, не говоря уже о различных проявлениях органной дисфункции и прочих моментов. Поэтому, мне кажется, анализируя новые публикации, мы должны понимать, что важно найти ту подгруппу больных, у кого при наличии может быть, даже крупных негативных исследований, этот метод терапии может оказаться полезным и может способствовать улучшению клинического исхода. То есть должен быть все-таки персонифицированный подход к ведению критических состояний. Не либеральный или рестриктивный. Например, сложно сказать, что всем больным нужно давать там, 3 литра инфузии или 6 литров инфузии. Каждому больному нужно дать столько инфузионной терапии, сколько необходимо ему с его сопутствующей патологией, исходя из его особенностей, исходя из его переоперационного периода. И такой персонифицированный подход, он может изменить нашу тактику, может позволить улучшить клинические исходы и снизить время вентиляции, госпитализации в отделении реанимации в стационаре, количество осложнений и летальных исходов. Ну и, безусловно, с одной стороны, это доказательная медицина, это хорошо, с другой стороны, мы должны понимать, что медицина все-таки остается еще и искусством, и мы должны понимать, что есть те методы лечения, не банальные иногда, которые мы можем использовать именно у этого конкретного пациента, но опять-таки не потому, что я так считаю, а потому что есть данные, которые говорят, что именно у этой категории больных данная методика может оказаться полезной. Я очень надеюсь, что так же, как и 2 года назад, да, тот же слайд показываю, что те публикации, которые появляются в литературе в течение ближайшего времени, они помогут нам пройти между Сциллой и Харибдой критические состояния и помогут помочь нашим пациентам. Спасибо за внимание. Спасибо, Михаил Юрьевич, за выжимку такую, то есть статей довольно интересных. Уважаемые коллеги, у кого есть вопросы? Да, пожалуйста.
Там был слайд, который показывал столбики. То есть получается, что с длительностью вентиляции разные сутки. Получается, что если сначала эти пациенты требовали миорелаксации первые 2 сутки практически там больше 90%, то в последующем к 4 суткам уже введение миорелаксантов требовало около 20% всего лишь, а через неделю процент был достаточно такой ничтожный. По времени ИВЛ эти пациенты по продолжительности искусственной вентиляции легких, эти 2 группы, они не различались. Но опять-таки мы должны понимать, что больные с ОРДС, они тоже очень гетерогенные. Легочный ОРДС, нелегочный ОРДС, септический ОРДС, несептический, купирован очаг инфекции или нет. Поэтому искусственная вентиляция легких, безусловно, это жизнеспасающее мероприятие у этих больных, но мы должны понимать, что без этиологического лечения ОРДС достаточно сложно добиться и найти какой-то магический метод искусственной вентиляции легких, уровень ПДКВ или дыхательный объем, которые помогут в этом плане как бы практически всем больным. Но я думаю, про ОРДС мы еще более подробно поговорим завтра. И про объемы, и про вентиляцию, и про прочие моменты. Как раз этому посвящена моя лекция завтрашняя. Спасибо. Еще вопросы есть? Если нет, то спасибо, Михаил Юрьевич. Я бы хотелось бы сказать, что те статьи, которые публикуются в ведущих 3 журналах, к которым относятся New England Journal of Medicine, JAMA, Lancet, они, безусловно, оказывают значительное влияние на нашу практику, на то, как мы меняем наши подходы к терапии пациентов. Даже до того, как эти статьи попадают в рекомендации, до этого может пройти 2 и 3 года. И в связи с этим, например, New England Journal of Medicine, он даже поменял политику уже год назад, то есть он теперь требует указания достоверности, то есть П только для первичного исхода. То есть если мы считаем, то есть если мы запланировали показать, то есть снижение летальности при воздействии той или иной технологии или того или иного препарата, то мы указываем П достоверность только в отношении первичного исхода, в отношении вторичных исходов, скажем так, чтобы не было никаких спекуляций, П теперь не указывается. И хотелось бы тоже сказать еще, то есть в связи мы, естественно, должны очень критично анализировать все публикации новые, которые мы читаем, особенно в больных журналах, многоцентровые исследования. Например, сейчас довольно большое распространение, скажем так, популярность набирает fragility index, то есть индекс хрупкости. То есть, по сути, это сколько нужно. Например, у нас есть 2 группы пациентов, в одной там умерло 20 пациентов, в другой умерло 15 пациентов. И fragility index, он говорит о том, сколько пациентов мы должны переместить из одной группы в другую, чтобы у нас исчезла достоверность. То есть, естественно, если у нас, например, P 0,046 или 0,048, то для этого будет достаточно только одного пациента. Сами понимаете, что значит, то есть один пациент там в одной группе, да, он мог не умереть, мог умереть в другой. То есть и считается, что следует, то есть доверять исследованиям, да, где довольно большая степень достоверности, то есть где fragility index равен 5. То есть нам нужно, например, из одной группы в одну убрать 5 пациентов, перенести, чтобы эти достоверные различия исчезли. Поэтому я еще раз призываю всех к анализу, да, не просто прочтению абстракта, но к глубокому анализу этих работ, которые публикуются даже в ведущих журналах. Хотел бы, может быть, еще добавить, да, я уже говорил про European Journal of Anesthesiology, да, и Current Opinion, то есть они доступны тем, кто зарегистрирован в Европейском обществе анестезиологии. Есть еще журнал Critical Care, он абсолютно в свободном доступе, то есть можно смотреть, читать, что появляется там каждую неделю, например, что я и делаю регулярно. Интересная ситуация с New England Journal of Medicine. Глупостей много и за рубежом, и где-то год назад те, кто, например, с этим журналом время от времени почитывают, обратили внимание, что на нас были наложены санкции. Он стал платным для россиян. Не знаю, с чем это связано, с политикой партии и правительства, либо с желанием получить больше денег от подписчиков, но есть обходные пути.
Русские люди находчивы. И если вы зарегистрируетесь как временный пользователь, то 3 статьи в месяц из New England Journal of Medicine вы сможете скачивать бесплатно. Поэтому я вас призываю этой опцией пользоваться. Она пока абсолютно доступна. И время от времени я как раз выуживаю интересующие меня статейки из этого журнала. Поэтому также и по многим рассылкам. То есть если вы подпишетесь на рассылку в каком-то обществе, то вам могут там из джама и так далее приходить. И они уже становятся для вас бесплатными. А если вы зайдете через Midline на их сайт, то он попросит с вас там $20. Их, наверное, не стоит платить. Надо находить обходные пути, чтобы можно было не тратить наши зарплаты на это, но быть членом, например, того же общества европейского анестезиологов, это не так дорого, но открывает доступ к 3 неплохим журналам, по крайней мере. По улыбкам в зале я вижу, что большая часть анестезиологов знает еще другой путь. Я его озвучивать не буду, но он пиратский, но как бы все о нем знают. Хабы, хаб есть, да, то есть я думаю, что эти вещи тоже они известны, он регулярно меняется. В последнее время вроде бы он SE, да, то есть имеет шведский подход. Да. Спасибо. Если больше нет вопросов, то объявляется обед до 13:40. Основные заседания будут проходить здесь параллельно. На час, то есть 13:40, электронная постерная сессия на 1-м этаже. 13:40 здесь, ждем всех в зале.
Ну что, давай? Почему? На моих. Пусть нас рассудит. Хорошо, давай. Да, ты прав, 2 еще. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы продолжаем, несмотря на отличную сибирскую погоду, солнышко, птички, клещи. И позвольте пригласить первого докладчика, Дмитрий Николаевич Пономарев, город Новосибирск. Хроническая обструктивная болезнь легких у кардиохирургического пациента. Пожалуйста, Дмитрий Николаевич, у вас полчаса. Прошу регламент держать. Чего? Постарайтесь, пожалуйста. А то я... И в конце еще раз поговорим об эпидемиологии. Я надеюсь, что по ходу станет понятно, почему именно в конце, а не в начале. Итак, напомню, что существует такая организация, как GOLD. Это глобальная международная организация, которая занимается вопросами изучения эпидемиологии, диагностики, лечения и прогноза пациентов с Хоббл. И согласно их определению, что такое Хоббл? Это распространенное, предотвратимое и поддающееся лечению заболевания, которое имеет стойкие симптомы и возникает вследствие ограничения потока воздуха, преимущественно на выдохе. Параллельно происходят два процесса. Это болезнь мелких бронхов, их воспаление, ремоделирование, закупорка просвета и деструкция паренхимы, потеря прикрепления алвеолярных и уменьшение эластической тяги, в результате чего происходит значительное ограничение скорости воздушного потока. Диагностика базируется на 3, так скажем, китах. Это наличие факторов риска. Ну, наверное, все наши пациенты имеют как минимум 11 факторов риска. Симптомов, таких как одышка с продуктивным кашлем. И диагноз должен быть подтвержден инструментальными методами, в данном случае спирометрии. Напомню, что наличие соотношения объем форсированного выдоха в 1 секунду к форсированной жизнеемкости менее 0,7 говорит нам о наличии бронхиальной обструкции. Лечение, буквально пару слов скажем по лечению. Лечение зависит от того, стабильный это процесс или обострение. Стабильный процесс лечения стабильного Хоббл основывается на применении бронходилататоров, преимущественно длительного действия. К ним могут добавляться антибиотики, в первую очередь макролиды, в первую очередь у пациентов, имеющих курение в анамнезе и также обострение на фоне терапии. Могут добавляться метилксантины и даже опиоиды, но хотя я себе слабо это представляю, но тем не менее в рекомендациях они фигурируют. Не рекомендованы препараты для лечения легочной гипертензии, если она была вызвана причинами, вот именно Хоббл, а не иными причинами, и кортикостероиды за исключением пациентов, имеющих обострение на фоне терапии в анамнезе. Лечение Хоббл при обострении несколько отличается, потому что в данном случае уже применяются бронходилататоры короткого периода действия, могут добавляться системные кортикостероиды и антибиотики короткими периодами, вплоть до неинвазивной ИВЛ в особо тяжелых случаях. Итак, об этом поговорили. И, в общем-то
говоря, к предмету лекции, каким образом наличие хоббл у пациентов в кардиохирургии должно влиять на нашу тактику переоперационного введения. По идее, никак. Вот на этом можно было остановиться, потому что, согласно мнению Голд, сопутствующие заболевания не должны влиять на лечение хоббл. И наоборот, лечение сопутствующих заболеваний не должно зависеть от наличия хоббл. В то же время мы с вами понимаем о том, что если данных по этой проблеме нет, это не означает, что нет проблемы, да, просто, может быть, она не изучена. Поэтому предлагаю более подробно остановиться на этом. Итак, какое значение имеет хоббл в кардиохирургии? Это заболевание, которое сопровождается высоким риском смертности, даже вплоть до отдаленного периода. Также хоббл является независимым предиктором повторной госпитализации и высоким риском смерти в отдаленном периоде, да, то есть более чем в 3 раза повышенный риск смерти у пациентов с хоббл. А как часто она встречается в популяции? Это примерно 5% пациентов. В общей хирургии 5-10%, в кардиохирургии до 40%. Почему такой огромный разброс данных, я надеюсь, будет понятно ближе к концу лекции. И в торакальной хирургии более 40%. Чем характеризуется хоббл? Какое основное патофизиологическое звено этой патологии? Это запирание газа в легких, прогрессирующее запирание газа в легких и динамическая гиперинфляция, то есть перераздувание легких. Чем это опасно, как это можно увидеть диагностировать, увидеть на против-эл? Вот, в общем-то говоря, по кривопотоку это можно достаточно очевидно наблюдать, когда кривая потока на выдохе не достигает исходного значения нулевого, и таким образом следующий вдох начинается до завершения предыдущего. Таким образом, вследствие этого происходит, это говорит нам о том, что какое-то количество воздуха осталось в легких, и это количество увеличивается с каждым вдохом. Более того, данную величину, которая называется аутопДКВ, да, то есть положительное давление в конце выдоха, которое остается, то есть которое пациент имеет сам по себе вследствие своей патологии, ее можно, в общем-то говоря, даже рассчитать на современных аппаратах. Есть такая кнопка, которая называется Expiratory Hold. Нажав ее, мы задерживаем выдох. Таким образом, мы можем наблюдать, что пациент не выдыхает, но давление в дыхательных путях нарастает. Таким образом, мы можем увидеть, что если у нас предустановленный ПДКВ, допустим, составляет 5 миллибар, аутопДКВ 10, и результирующая тотальная ПДКВ составляет 14, вот, в общем-то говоря, уже нетривиальное значение, которое может иметь, собственно говоря, и клинические последствия. С одной стороны, в общем-то, ПДКВ это же хорошо, мы знаем о том, что повышая давление газа в жидкости, мы повышаем растворимость. В данном случае мы повышаем растворимость кислорода в крови и, наверное, повышаем доставку этого кислорода в тканях. Мы улучшаем вентиляционно-перфузионные отношения, мы снижаем нагрузку на дыхательную мускулатуру. Мы даже в каких-то случаях, например, при отеке легких, мы снижаем преднагрузку и сердечный выброс, что может нам, в общем-то говоря, помочь. Но нужно помнить о том, что происходит, почему это может быть опасно именно в кардиохирургии, потому что аутопДКВ очень, так скажем, негативно влияет на сердечный выброс вследствие разнообразных причин: компрессии легочных капилляров, гипертензии легочной, повышения давления внутригрудного и снижения венозного возврата. Все это в конечном счете приводит к снижению сердечного выброса. А если вспомнить о том, какие 3 составляющих влияют на доставку кислорода к тканям, это сердечный выброс, гемоглобин и сатурация крови. Кардиохирургические пациенты, в общем-то, страдают по этим 3 параметрам. У них десатурация, как следствие воспалительного ответа, отека, атеректозирования, шунтирования крови. У них снижен гемоглобин, даже если какие-то тривиальные 300-400 мл остались в оксигенаторе, все равно у них будет относительно анемия, относительно исходных уровней. И если мы еще плюс к этому не проконтролируем, не полечим аутопДКВ, мы можем, так скажем, видеть такую ситуацию, когда у нас снижается выброс и запускается порочный круг. Да, то есть снижается сердечный выброс, нарастает гипоксемия, снижается выброс, нарастает гипоксемия и так далее. И может быть такая ситуация, что у пациента может быть только один выход из этого порочного круга. И мы этого не хотим. Поэтому у данных пациентов очень важно диагностировать аутопДКВ и соответствующим образом реагировать на это. Теперь надо поговорить о том, что собой представляет типичный пациент с хоббл. Да? То есть слева это нормальный пациент, справа это пациент с хоббл. Что происходит в результате наличия аутопДКВ? Во-первых, уплощается диафрагма и уменьшается зона позиции. Это та зона, в которой диафрагма прилежит к ребрам и непосредственно участвует в экскурсии диафрагмы в каудальном направлении, в экспансии легких, то есть в акте дыхания. То есть диафрагма уплощается, она утолщается, и она, было уже показано, в общем-то говоря, неоднократно, и она теряет способность к полноценному сокращению. Ребра приобретают горизонтальное положение.
дыхательная мускулатура, вспомогательная дыхательная мускулатура в течение многих лет, пока пациент у нас страдает хоббл, происходит ее хроническое утомление. Все эти факторы, в общем-то говоря, способствуют тому, что пациент с хоббл находится в крайне неблагоприятном с механистической, анатомической, физиологической, какой угодно точки зрения, в крайне неблагоприятном положении в плане дыхания, то есть им тяжело дышать. Отдельно мы нужно поговорить о диафрагме. Это крайне важная мышца. Было показано уже, что укорочение саркомеров в результате наличия ПДКВ оно способствует тому, что происходит атрофия и потеря способности диафрагмы к сокращению. Также очень часто в хирургии мы видим повреждение нерва. Сложно сказать, насколько часто, данные разнятся, но я думаю, что все-таки где-то посередине эта цифра она должна быть. Холодовое повреждение нерва и диафрагмы тоже встречается часто, но мы в нашей клинике, мне кажется, уже не страдаем. Мы хирургов отучили устраивать вот эту зима близко в перикарде, они уже не кладут лед. Но тем не менее в каких-то клиниках я думаю, что это все еще имеет место. И общие причины: катаболизм, гипоксия, воспаление, которые также способствуют дисфункции диафрагмы, и поэтому мы зачастую имеем то, что мы имеем, мы не можем отключить пациента от аппарата ИВЛ. И в ходе этой лекции я надеюсь развеять несколько мифов, которым, собственно, даже меня учили в свое время, которые, я думаю, до сих пор актуальны у некоторых коллег. Первый миф – это пациентам с хоббл не нужно внешнее ПДКВ, потому что якобы у них есть свое, и им достаточно и так далее и тому подобное. Представим себе такую ситуацию. Пациента с хоббл, ПДКВ 15 миллибар. То есть для того, чтобы ему вдохнуть, для того, чтобы создать отрицательное давление в плевральной полости, ему нужно преодолеть 15 миллибар. То есть им нужно развить колоссальное мышечное усилие для того, чтобы, в общем-то говоря, воздух начал поступать в легкие. Вследствие этого и наступает хроническая усталость дыхательной мускулатуры. Зачастую на аппарате ИВЛ, если, допустим, пациент дышит в вспомогательном режиме, но без достаточной поддержки, мы можем видеть такую картину, как аппарат просто не распознает, пациент не может развить достаточное усилие для того, чтобы аппарат распознал это как вдох и помог ему. Соответственно, развивается такое неэффективное триггирование, так называемое. В худшем случае, я не знаю, это, конечно, немного офф-топ, да, но в последние пару лет появилась актуальность такой проблемы, как миотравма, да, то есть это травма дыхательной мускулатуры, и в том числе диафрагмы, в первую очередь, вследствие искусственной вентиляции. То есть если пациент вдохнул некачественно, так скажем, то есть неполноценно вдохнул, диафрагма устремилась каудально, но не до конца, она все-таки немного растянулась. В это время поступает полноценный аппаратный вдох, диафрагма, происходит так называемое эксцентрическое сокращение диафрагмы, которое просто катастрофично для миофибрилла. Они повреждаются, в том числе и необратимо. То есть эти неэффективные триггирования, все виды этих триггирований, безусловно, нужно за этим смотреть и предотвращать, да, то есть повышать эффективность, чувствительность триггера и так далее. И представим себе ситуацию того же пациента, у которых 15 миллибар аутопДКВ, и мы ему помогаем, мы добавляем ему 10 миллибар внешней ПДКВ, и ему нужно преодолеть только 5 миллибар, ему становится намного легче. Таким образом, мы помогаем пациенту, и мы поддерживаем средние и мелкие дыхательные пути в раскрытом состоянии. То есть внешнее ПДКВ нужно. Как много мы должны давать внешнего ПДКВ? На самом деле были исследования, которые показали, что до тех пор, пока внешнее ПДКВ не превышает внутреннее, проблем не возникает. То есть мы только помогаем, никаким образом не мешаем. То есть в настоящее время рекомендуется давать внешнее ПДКВ порядка 80% от внутреннего. Далее еще, я не знаю, насколько коллеги пользуются этим, но на самом деле в современных аппаратах существует возможность переключения момента со вдоха на выдох. То есть по умолчанию, по крайней мере, я знаю, что в дриггерских аппаратах этот параметр установлен на 25%. То есть аппарат переключает цикл дыхания со вдоха на выдох, когда поток падает до 25% от пикового. Для обычных пациентов это может быть и нормально, но для пациентов с хоббл этого может быть недостаточно, потому что они не успевают выдохнуть. Им нужно дать больше времени для того, чтобы выдохнуть. Поэтому можно этим параметром играть и переключать пораньше на выдох. Дальше особенности переоперационного введения. То есть один из еще одних мифов, который бытует, так скажем, потому что неважно, когда пациент бросил, главное, что он бросил. На самом деле были исследования, которые показали, что если пациент бросил позже, чем за 2 месяца до операции, лучше бы он вообще не бросал, потому что наступает эффект рикошета, гиперсекреция, мокроты, вплоть до делирия, психоэмоциональных нарушений и так далее. То есть если не успевает бросить 2 месяца, лучше, может быть, просто уменьшить количество. Бросать полностью не нужно, будет только хуже. И также было исследование, которое показало, что обучение пациентов физиотерапии и дыхательной гимнастики до операции гораздо более эффективно, чем после. Но об этом, я думаю, что все знают.
Медикаментозная терапия рекомендуется в настоящее время, по крайней мере, Европейским респираторным обществом, продолжать у пациентов прием бронходилататов вплоть до утра, до операции. То есть даже на операционном столе есть смысл дать им 200-400 мг салбутамола для того, чтобы профилактировать реакцию дыхательных путей на манипуляции. Можно давать короткий курс кортикостероидов, допустим, там 30 мг преднизолона с утра также имеет смысл дать для того, чтобы снизить чувствительность. И селективные бета-блокаторы, об этом сейчас тоже поговорим. Анестезия тут все достаточно просто, относительно ингаляционные анестетики, кроме десфлюрана, короткие релаксанты и адаптировать настройки ИВЛ. Каким образом адаптировать? Я уже сказал, что продолжаем бронходилататоры. Мониторим давление на вдохе. Я понимаю, что мы у всех пациентов, естественно, не допускаем высокого давления на вдохе, но у этих пациентов крайне высокий риск пневмоторакса, и хорошо, если это было разорвется у поверхности, а если это будет где-нибудь глубоко. И я, к счастью, такого не видел, но от коллег слышал о том, что воздух идет перебронхиально, наступает пневмомедиастином, и мы, в общем-то говоря, вентилируем пациента и смотрим, как он возносится, потому что он просто надувается. Вот, то есть давление на вдохе. Нужно всякими способами увеличивать длительность выдоха, да, то есть снижать частоту, раннее переключение на выдох и так далее. Нужно снижать дыхательный объем, потому что чем меньше вдыхать, тем меньше выдыхать. Естественно, не нужно стремиться к нормальным газам крови, потому что у этих пациентов газы крови, они нормальные, свои. Внешне под АКВ и бороться с асинхрониями, то есть, может быть, увеличивать чувствительность триггера. Дальше, высокогрудная анестезия. Разные существуют мнения. Я знаю, что есть апологеты, есть противники. Я знаю, что Михаил Юрьевич очень любит грудную анестезию у таких пациентов. У нас нет большого опыта, поэтому мы ее не используем. Но, опять же, есть мнение о том, что она может быть полезна. Дальше, бета-блокаторы. Опять же, очередной миф, которому в свое время меня учили, да, когда пациент в реанимации с хоббл, ни в коем случае не давать бета-блокаторы, ведь у него хоббл. На самом деле, можно давать бета-блокаторы, об этом давно уже все говорят, потому что нужно давать, во-первых, селективные, а во-вторых, давать их под контролем эффекта, да, потому что бета-блокаторы обладают огромным количеством положительных эффектов, как кардиальных, так и некардиальных, в первую очередь за счет своих положительных свойств. Поэтому в настоящее время Европейское респираторное общество рекомендует все-таки давать селективные бета-блокаторы, помня о том, что они имеют дозозависимый бета-блокирующий эффект. Можно для профилактики бронхоспазма давать холинолитики. И следить, опять же, поскольку мы все реаниматологи, мы смотрим за пациентами в реанимации, соответственно, может быть, это не очень опасно, вот гипотензия, брадикардия, мы все это обязательно увидим и поправим. Следующий вопрос, когда экстубировать? Когда экстубировать? На самом деле, тоже очередной миф, с которым я столкнулся еще в ординатуре, когда, допустим, у нас лежит пациент с хоббл, принимаешь смену, и, в общем-то говоря, врач говорит, что не, его экстубировать не будем, потому что у него хоббл, пусть он повентилируется. Мне сразу возник вопрос, а как это работает? Почему пациент с хоббл должен долго вентилироваться? Почему, в чем механизм? На самом деле это никак не работает, их нужно экстубировать раньше. Вот. А мы с коллегами пару лет назад задались этим вопросом, мы предприняли систематический обзор литературы по поводу вообще клинических рекомендаций, когда пациентов с хоббл в кардиохирургии нужно экстубировать, можно ли их экстубировать раньше. Мы понимали, что, естественно, это слишком узкая категория пациентов, поэтому конкретных рекомендаций по ним не будет, поэтому мы отдельно поискали рекомендации по кардиохирургии, по поводу анестезии и переоперационного введения и по поводу лечения хоббл. Не так много мы нашли, на самом деле всего 3 рекомендации мы включили, которые какое-то, может быть, косвенное отношение имели к экстубации, ко времени экстубации этих пациентов. Первая рекомендация достаточно старая, но тем не менее, насколько я знаю, она не была так обновлена, по крайней мере, в 2018 год, которая говорит о том, что анестезия у пациентов низкого и среднего риска при операциях шунтирования должна быть направлена на раннюю экстубацию, активизацию. Но мы все знаем о том, что хоббл повышает риск, и применимы ли эти рекомендации у пациентов с хоббл? Непонятно. Следующая рекомендация, это была рекомендация общества, по-моему, канадского, по неинвазивной вентиляции, которая говорит, они рекомендуют нам о том, что пациенты с хоббл являются кандидатами для ранней экстубации с последующим переводом на неинвазивный ИВЛ, но только в тех центрах, где есть опыт. Да, опять это уже что-то, какая-то рекомендация, но это все-таки не кардиохирургия. И последняя рекомендация, достаточно такая смешная, бразильского общества механической вентиляции. Они рекомендуют о том, что все пациенты хирургически должны быть экстубироваться как можно раньше, но почему-то они никаких статей, никаких доказательств к этому не представили. Тем не менее, на основании клинического опыта, на основании патофизиологии, на основании каких-то, может быть, косвенных данных, вот мы у нас в клинике верим в то, что пациентов с хоббл нужно экстубировать раньше, как можно раньше, но быть готовыми к неинвазивной вентиляции, либо там какой-нибудь высокопоточной вентиляции и так далее. Потому что лучше им точно не будет на вентиляции, хуже возможно.
Ну и, наконец, пару слов по поводу эпидемиологии, потому что, как я обещал, что мы знаем о том, как часто это встречается? На самом деле огромное количество исследований существует по поводу встречаемости этой патологии, но все они обладают существенными методологическими недостатками. То есть это либо ретроспективные исследования, либо у них вообще не было спирометрии, либо еще какие-то проблемы. Например, вот такое вот исследование, более 1000 пациентов было обследовано, и наши западные партнеры выявили, что у 30% пациентов диагноз Хоббл был реклассифицирован, то есть либо упразднен, либо вновь выявлен. То есть у тех пациентов, у кого не было диагноза, они его выставляли. Но опять же у этого исследования есть существенные ограничения в том, что, допустим, спирометрия выполнялась по назначению врача, соответственно, и врачи не были ослеплены к этому, соответственно, их терапия была немножко, так скажем, biased. И похожее исследование, в 40% случаев история болезни не соответствовала реальным данным пациента. То есть у пациентов была обструкция там, где не было диагноза, и не было обструкции там, где был диагноз, почти у половины пациентов. По этому поводу, на самом деле, если взять похожие исследования, они все примерно одинаковые. Ретроспективные, какие-то там когортные и так далее. Вот, поэтому мы предприняли пару лет назад собственное исследование. Дизайн был очень простой. Мы взяли когорту пациентов, которым планировалось шунтирование. Всем подряд мы делали спирометрию, и потом мы просто исследовали у них, как встречаемость этой патологии и насколько она влияет на клинический исход, в первую очередь на смертность. Мы, на самом деле, именно потому, что это исследование не было обременено таким количеством методологических проблем, мы с легкостью публиковали результаты. У каждого 4-го пациента без диагноза Хоббл мы выявили инструментальную обструкцию бронхиальную. Мы выявили, что предикторы обструкции были мужской пол, возраст и курение в анамнезе. Причем не обязательно активное, это может быть курение 20 лет назад, неважно, все равно это предиктор обструкции. Обструкция была связана с достоверно более длительной вентиляцией легких, с более высоким риском фибрилляции предсердий, с длительной госпитализацией и так далее, и в том числе и с риском смерти в течение года после операции. То есть более чем в 4 раза риск смерти у этих пациентов был выше, чем у пациентов без обструкции. Если посмотреть на эти кривые Клапана-Майера, мы видим, что, конечно же, риск гораздо больше. И на самом деле большая часть этого риска относится к пациентам, о которых мы не знали. У них не было диагноза, мы не знали о том, что у них есть обструкция. Поэтому об этом нужно, конечно, обязательно помнить. Ну и, так скажем, резюмируя, чтобы, так скажем, какую-то сжатую информацию оставить, Хоббл встречается чаще, чем нам кажется на самом деле. Она связана с высоким риском осложнений и ухудшением прогноза. Предоперационная подготовка гораздо более важна, чем послеоперационная профилактика и лечение. То есть если мы до операции пройдем и объясним, что нужно там 3 раза в день делать несколько форсированных вдохов, да, это будет более эффективно, чем мы после экстубации, когда пациент не понимает, где он находится, что с ним происходит и кто все эти люди, если мы будем ему пытаться объяснить, как ему нужно дышать. Лучше до операции это сделать. Нужно использовать анестезию, направленную на раннюю экстубацию, и быть обязательно готовыми к неинвазивной ИВЛ или к другим способам респираторной поддержки. Нужно настраивать ИВЛ обязательно с учетом аутоподКВ. Нужно оставлять терапию Хоббл без изменений, то есть нужно продолжать давать им бронходилататоры, если не получали гормоны, то давать гормоны и так далее. Нужно оставлять терапию сердечной недостаточности без изменений, включая селективные бета-блокаторы, но под контролем дозозависимого эффекта. Я об этом не говорил, но это очевидно. Нужно быть осторожнее с объемом, потому что, возможно, очень легко добиться перегрузки правых отделов сердца. И нужно, опять же, не полагаться на документацию, потому что, в частности, пожилые мужчины со стажем курения – это кандидаты, в общем-то говоря, скорее всего, у этих пациентов есть проблемы, нужно обращать на них внимание, нужно пытаться диагностировать у них аутоподКВ и соответствующим образом с этим разбираться. Ну, я надеюсь, что это было интересно и полезно. Спасибо за внимание. Глубоко уважаемые коллеги, у нас есть несколько минут. Пожалуйста, вопросы. Пожалуйста. Нет, опыта у нас нет. В общем-то говоря, есть такое некоторое предубеждение против данной практики. Лично мне, наверное, кажется, что проведение постоянной вентиляции, наверное, не оправдано, но какое-то, может быть,
небольшой ПДКВ. Опять же, это зависит от хирургов, это зависит от характера операции. Иногда хирурги категорически против. Им кажется, что даже если там ничего на самом деле не раздувается, если они знают, что что-то происходит, им обязательно будет мешать. Да, это хирурги, вы понимаете. Поэтому нет, у нас такого опыта нет. Я знаю, что существует, допустим, в Копенгагене пару лет назад было проведено исследование, когда они перфузировали легкие во время искусственного кровообращения у пациентов с Хоббл. Надо почитать, что они пишут, но это такая тоже интересная методика. По поводу продолжения вентиляции нет, мы такого не делаем. Я не думаю, что на самом деле это работает. Может быть, периодический рекрутмент, это поможет, но постоянный ИВЛ нет, не кажется. Ну, начнем с того, что я все-таки реаниматолог, я операционный был последний раз лет так 6 назад. Вот. Я делал рекрутмент, когда ходил еще в операционную. Ну, протоколов у нас нет на самом деле. Так скажем, здравый смысл и показатели, так скажем, давления, в общем-то говоря, и крики хирургов, которые останавливают, что вот нужно остановить рекрутмент. Вот это вот, так скажем, ориентиры. Сейчас я не знаю, на самом деле, я думаю, что ситуация такая же, да, кто-то из анестезиологов этим занимается, кто-то не занимается. Я думаю, что это на самом деле еще, так скажем, поле для улучшения в этом плане. Дмитрий Николаевич, Александрович, можно? Да, конечно. Я как анестезиолог, который каждый день в операционной, я вам скажу. Значит, работы десятилетней давности в сравнении уровней ПДКВ во время искусственного кровообращения не показали достоверной разницы 0, 5, 10. Речь о включении легких вообще не шла в этих работах. В отношении рекрутмента работы последние, доказательные работы, не доказали, хотя нас учили и мы учили, что надо рекрутмент не только в кардиохирургии, при изменении положения тела, при устранении компрессии экстрапульмональной со стороны брюшной полости, там, после устранения пневмоперитонеума и так далее, было рекомендовано в рекомендациях проведения рекрутмента, но последние работы говорят о том, что доказательной базы с точки зрения легочных осложнений, снятия с вентиляции нет. Поэтому это на усмотрение человека, который анестезию проводит. Игорь Александрович, вы вопрос хотели задать или нет? Я хотел спросить, Дмитрий Николаевич, что значит короткие релаксанты у них использовать? Что вы имеете в виду? Для того, чтобы... Что за короткие релаксанты? Что, дитилин? Не настолько короткий, не настолько. Не ардуан, по крайней мере, не ардуан, потому что нужно все-таки ориентироваться на раннюю активизацию. То есть средней продолжительности действия. Это называется миорелаксанты средней продолжительности. Недополяризующие релаксанты средней продолжительности действия. Так, да? Это? Да, конечно. Понятно, спасибо. Ну и в этом плане, вот в продолжение уже, видимо, все-таки у пациентов с компрометированными легкими, там, где доза релаксантов должна быть хорошо выверена, все-таки ТОФ надо использовать. Конечно. При проведении анестезии для, так сказать. Еще что-то, нет? Нет. Спасибо большое. Пожалуйста, Игорь Ильич. Исследование, которое вы провели, там 400 с чем-то. У меня такой вопрос. Обращали вы внимание на пациентов с ожирением? Да, мы, естественно, регистрировали индекс массы тела при наборе пациентов. Мы не исключали таких пациентов, просто потом в ходе анализа строили регистрационную модель и смотрели, насколько она влияет, это ожирение, на риск обструкции и так далее. Почему-то вот мы ожидали, конечно, что ожирение будет влиять, но на фоне других факторов, да, то есть возраст, мужской пол, курение, оно как-то вот нивелировалось, то есть не было достоверной значимости. Хотя, по идее, наверное, да, но в нашем случае нет. У меня данных нет, я не считал, но по моему опыту все-таки пациенты с ожирением больше подвержены. Это, конечно, просто когда такая особенность анализа, когда несколько факторов включаются в модель одновременно, может быть, какой-то из этих факторов, допустим, ожирение и курение, допустим, ожирение и возраст, они примерно одинаково воздействуют на исход, соответственно, то есть их нельзя оставлять два в модели, они друг друга будут нивелировать, поэтому оставляется более сильным. Может быть, ожирение поэтому и выпало из модели. Спасибо большое. Мы исчерпали время для дискуссии. Я думаю, потом в перерыве. Спасибо большое, Николаевич. Профессор Козлов Игорь Александрович. Город Москва, пожалуйста. Нарушение артериальной оксигенации при операциях с искусственным кровообращением. Действительно ли они неизбежны, Игорь Александрович? Добрый день, глубоко уважаемые коллеги, глубоко уважаемый Александр Львович.
Ну, я хочу поблагодарить организаторов, прежде всего, конференции за возможность сюда приехать. Я, так сказать, традиционно уже раз в 2 года осенью надо быть в Новосибирске, потому что, ну, самые лучшие кардиоанестезиологические кадры страны здесь соберутся. Мы будем обсуждать вот эту проблему, начало которой положено крайне интересным выступлением нашего коллеги из Новосибирска, про артериальную оксигенацию. Проблема очень и очень стара. 60 лет назад один из основоположников искусственного кровообращения, сейчас считается, что он даже опередил Хейшама Гиббонса, Форест Дьюи Доддрилл на конференции в Чикаго в 1957 году сказал: действительно, трудно не упасть духом, когда хирургическое вмешательство на сердце проходит хорошо, больной находится в отличном состоянии в течение всей операции и день-два после нее, а затем погибает от легочной недостаточности, в то время как само сердце остается работоспособным. 60 лет назад. Ну, наверное, за 60 лет надо было все решить. Мы должны сейчас иметь готовые вообще концепции, протоколы, но практика показывает, что это не совсем так, потому что буквально за последние 1,5, 2, 3 максимум года появилось достаточно большое количество статей с громкими названиями, которые призывают либо сменить парадигму респираторной поддержки во время кардиохирургических операций, называют интраоперационную ИВЛ в кардиохирургии открытым вызовом. И, в общем, ситуация действительно оказывается не так и хороша, потому что до 25% кардиохирургических больных без нарушений гемодинамики, стандартных кардиохирургических больных, имеют выраженные нарушения легочной функции в течение недели после оперативного вмешательства. В этой связи, конечно, закономерен интерес большой к этой проблеме, причем, обратите внимание, с годами интерес к проблеме легочных осложнений в сердечной хирургии только увеличивается. В 2018 году 424 исследования, а за незакончившийся еще 2019 год в PubMed уже опубликовано 312 работ. Ну и динамика, она, на мой взгляд, вполне очевидна, вот этого появления этих исследований. Более того, буквально в 2016-2019 году, вот сейчас Александр Львович очень так, апеллируя к работам 2010 года, сказал, что все установили, но действительно за это время были выполнены целый ряд метаанализов, и, как оказывается, все-таки клиницистов не устраивает имеющаяся информация, в частности, об том, что делать с легкими во время искусственного кровообращения. И в журнале Trials опубликован целый ряд протоколов исследований РКИ, которые посвящены различным стратегиям респираторной поддержки, наверное, правильнее говорить, во время искусственного кровообращения, разным режимам, разным взглядам. Кроме того, опубликован целый ряд еще РКИ, посвященных уже апробированным методикам. В общем, интерес к этой проблеме за последние годы как-то очень сильно активизировался. Причем это достаточно любопытно, потому что для меня эта проблема чрезвычайно актуальной стала лет 20, наверное, назад, когда я сказал, что в отличие от общей анестезиологии, в кардиоанестезиологии требования к операционному респиратору очень высокие. Когда мне говорят: а зачем вам там какие-то вспомогательные режимы, какой-то пресс-контроль, у вас же руки есть, в конце концов, операционные, какие проблемы? Ну, оказалось, что на самом деле такое повышенное внимание к респираторной поддержке во время операции достаточно обосновано, и я думаю, что современные исследования это подтверждают. Что мы в настоящее время знаем об предикторах? Ну, для того, чтобы что-то предупреждать, надо сначала понять, у кого, с какой вероятностью бывает то, что мы хотим избежать. По этому поводу достаточно много исследований, но я люблю вот это не очень новое исследование, выполненное в свое время еще в 2004 году, которое на самом деле вполне отражает вот ту ситуацию с предикторами кардиальных осложнений, которые есть в кардиохирургии. Ну, посмотрите, пожилой возраст, избыточный вес, увеличенное время ИК, длительность ишемии миокарда, естественно, увеличенная, избыточная гемодилюция, послеоперационная кровопотеря. Ну, кто бы спорил с тем, что это факторы риска.
Выделение внутренней грудной артерии, индекс массы тела. Это, так сказать, наши исследования, выполненные там, через 10 лет после исследований на ее Дементьевым. Трудно с этим спорить, но, к сожалению, эти исследования мало что привносят в понимание этиопатогенеза легочных осложнений и нарушения артериальной оксигенации в современной кардиохирургии, потому что вот очень известные, опубликованные в самых различных руководствах, обзорах и так далее, предоперационные факторы риска легочных осложнений. Застойная сердечная недостаточность с асцитом, выпадом в плеврах, легочная гипертензия, сердечный горб, гиподинамия, прием амиодарона, прием нитропрепаратов, гипертоническая болезнь с эндотелиальной дисфункцией меня в свое время удивила, но сейчас она уже никого не удивляет, что у гипертоников чаще бывают расстройства артериальной оксигенации, потому что они входят в операцию с элементами эндотелиальной дисфункции. И интраоперационный, понятно, выделение внутренних грудных артерий, само искусственное кровообращение, системное воспаление, гипотермия, локальное охлаждение сердца, если оно используется. Есть общие факторы риска. Возраст, это во всех исследованиях, посвященных проблеме легочных осложнений, нарушение нутритивного статуса, Хоббл, который прекрасно сейчас был обсужден уже, и нет необходимости про него больше говорить. Проведение искусственной вентиляции легких, гемотрансфузия, сама по себе общая анестезия, кстати, фактор риска развития легочных осложнений. И в этом плане, по-моему, наши коллеги из Черногории предлагали отказаться от общей анестезии, выполнять аортокоронарное шунтирование под эпидуральной анестезией. Даже фильмы показывали, как они замечательно оперируют больных и после шунтирования ставят их на ноги, ведут в операционную. Естественно, постуральные реакции, но это в кардиохирургии не так актуально, но мы редко придаем сложные операционные положения, но тем не менее. Мало что нам это дает, эти факторы есть, они не модифицируемы, мы на них повлиять не можем, поэтому я их, с вашего позволения, убрал. Увеличенное время ИК, длительная ишемия миокарда, избыточная гемодилюция, послеоперационная кровопотеря. Ну вот это об этом все время говорят. И как-то очень на слуху, что обсуждаются два традиционно механизма выраженного нарушения оксигенирующей функции в кардиохирургии. Это отек легких, который при избыточной гемодилюции высоко вероятен, и УРДС. Что происходит в настоящее время с отеком легких? Ну да, действительно, гемодилюция, гипоонкия, длительная ИК, элементы левожелудочковой дисфункции и гидродинамический или гипоонкический, который сейчас говорят, его нет, вы не правы, гипоонкического отека не бывает, все проблемы в гликокаликсе. Но на самом деле, если выраженная гемодилюция есть, то отсутствие онкотического давления тоже играет достаточно существенную роль, особенно на фоне острой левожелудочковой недостаточности. Все это может привести к отеку легких. Но когда сравнивают объективные показатели, как это сделали мы в свое время, и изучили индекс несосудистой воды легких во время неосложненных кардиохирургических операций, убедились в том, что индекс этот, хотя и нарастает, но никакой связи с отношением ПО2 к ФиО2 в течение операции не имеет. Отношение ПО2 к ФиО2 снижается, а индекс несосудистой воды легких у кого-то из больных повышается, у кого-то не изменяется, у кого-то даже снижается. При этом намека даже на корреляционную связь между этими двумя показателями нету. И современные исследования, выполненные по этой же проблеме, сравнивающие операции с искусственным кровообращением и аналогичные операции без искусственного кровообращения, говорят нам о том, что никаких отличий нету. Вот видите, правый столбик обведенный, это отсутствие достоверности между группами ИК и без ИК на различных этапах исследования. А вот еще одна публикация, в которой еще помимо без ИК методики сравниваются разные методики искусственного кровообращения. Минимизированный контур искусственного кровообращения, минимизированный контур с перфузией легочной артерии и так далее. Нет разницы по внутрилегочной воде. А вот по газообменной функции легких есть. Значит, из этого делаем вывод, что отек легких не такая значимая причина нарушения оксигенирующей функции легких во время
кардиохирургических операций. Ну, если мы посмотрим старые публикации по нашей специальности, респираторный дистресс-синдром, длительный ИК, системное воспаление, гемотрансфузия, все это, значит, должно привести к респираторному дистресс-синдрому. И прям по классике непрямой острый респираторный дистресс-синдром в результате искусственного кровообращения. На самом деле нарушение оксигенирующей функции, ну, по самым оптимистичным оценкам, 25-40%. ОРДС, по самым тоже пессимистическим оценкам, от 0,2 до 4 максимум процентов. То есть что, проблемы нет? Нет ОРДС, нет этого страшного осложнения. В общем, действительно, тяжелый истинный ОРДС в кардиохирургии встречается, к счастью, редко. Это не наша патология. Когда она встречается, она доставляет нам массу проблем. Но что же есть? А есть, как оказывается, специфическое постперфузионное повреждение легких. И если в 80-х годах, когда говорили о перфузионном легком, постперфузионном легочном синдроме, как правило, имели в виду ОРДС, практически с опеченением ткани легких, как вот такая вот фотография. Кстати, об этом же пишут и в настоящие дни периодически, но подчеркивают, что это единичные клинические наблюдения, когда вот послеоперационный период осложняется у погибающего больного вот такой патологоанатомической картиной в легких. Это результат аутопсии, естественно, такими процессами. Но есть специфическое повреждение легких во время искусственного кровообращения, которое выглядит гораздо менее драматично. Это вот одна из самых новых работ по этому поводу. Это серия экспериментов детальных, проведенных нашими немецкими коллегами. Причем там работали совместно, поскольку эксперименты ставились на свинках. Вместе работали врачи и ветеринары. Большая очень группа, там и Лейпциг, и Берлин задействован. Вот можете видеть, как влияет искусственное кровообращение, нижний слайд и верхний слайд, на альвеолярную часть легкого, как утолщиваются межальвеолярные расстояния, перегородки межальвеолярные, и как изменяется строение бронхов и бронхиол, эпителий, видите, приобретает такой уплощенный вид. То есть повреждение какое-то легких, оно возникает. И это повреждение легких, ну, наверное, наиболее детально в свое время описал греческий ученый такой Апостолакис, я не знаю, по-моему, судя по фамилии, он грек. Искусственное кровообращение с массой последствий, ишемия, реперфузия, выброс цитокинов, эндотоксемия, контактная активизация и так далее. Что в настоящее время известно про возможность специфического постперфузионного повреждения легких, которое, к счастью, клинически проявляется не у всех пациентов? Известно, что проведение искусственного кровообращения сопровождается увеличением содержания в ткани легких таких маркеров гипоксии, как гипоксия, индуцируемый фактор 1-альфа и других, маркеров воспаления, туморнекротического фактора, ТНФ-альфа, провоспалительных цитокинов, клеточных факторов, то есть клеточная инфильтрация происходит в легких. Изучены маркеры оксидативного стресса, и показано, что в ткани легких увеличивается количество нитротирозина, ну и других маркеров оксидативного стресса или дистресса, как иногда говорят. Изучены маркеры апоптоза, а вот совсем недавно, в этом году, наши китайские коллеги в серьезном клиническом исследовании добрались уже до холод-индуцируемого РНК-связанного белка, белка холодового шока, который регулирует транскрипцию и трансляцию в клетке, ну и участвует, сейчас считается центральным регуляторным белком целого ряда патологических реакций, патофизиологических реакций, в том числе системного воспаления. Вот они показали корреляционную связь между послеоперационным индексом оксигенации у оперированных у них кардиохирургических больных и вот этим вот холод-индуцируемым РНК-связанным белком. То есть наше понимание возможных патологических процессов очень и очень глубоко, к счастью. Я еще раз говорю, это проявляется не у всех больных, поэтому кардиохирургия с искусственным кровообращением, видимо, и существует. Итак, резюмируя этот блок, ну, довольно грустный блок, если задуматься над тем, что какими методами мы можем повлиять на этот самый холод-индуцируемый РНК-связанный фактор, который имеет особенность даже в отсутствии гипотермии в организме вырабатываться и запускать всякие патологические реакции. Отек легких, выраженное специфическое повреждение легких, и тем более ОРДС,
наиболее вероятны при особо травматичных и осложненных кардиохирургических операциях. То есть это либо длительная ИК, кровопотеря, острая сердечная недостаточность, ну и другие ситуации, которые вам понятны, я не буду о них говорить. А вот причине нарушения артериальной оксигенирующей функции легких при неосложненных стандартных операциях, может быть, здесь есть какой-то другой механизм? Да, на самом деле этот механизм есть. И то, о чем говорил Додрил в свое время, когда вот гладкая, спокойная, стандартная операция вдруг сопровождается какими-то очень серьезными нарушениями артериальной оксигенации, может иметь в своей основе совсем не те безысходные изменения, о которых я говорил, а более простые, известные нам из курса физиологии, из курса начального анестезиологии, вентиляционно-перфузионные диспропорции. Ну, очень коротко позволю себе просто напомнить глубоко уважаемым коллегам, что вентиляционно-постперфузионные нарушения складываются из двух основных механизмов. Это вентиляция физиологического мертвого пространства, когда нет кровотока в хорошо вентилируемых зонах, и это венозное примешивание или шунтирование, когда нет вентиляции в хорошо кровоснабжаемых зонах легких. Ну, какой бы процесс не имел место, все равно один в большей степени, другой в меньшей степени, все это приводит к увеличению показателя, который мы можем определить и рассчитать. Это показатель КСКТ, который принято обозначать как внутрилегочное шунтирование. Чем выше показатель КСКТ, тем ниже индекс ПО2 к ФиО2, тем хуже артериальная оксигенация. Мы в свое время изучили этот процесс, убедились, что действительно больные, манифестировавшие в интраоперационный период нарушения оксигенирующей функции, имеют прямо с самого начала оперативного вмешательства, вот эти синие столбики, повышенный внутрилегочный шунт, соответственно, сниженный индекс оксигенации. Этот шунт на этапах оперативного вмешательства с искусственным кровообращением нарастает, особенно в постперфузионный период. Видите, превышает средний уровень 16-17% внутрилегочного шунта. При этом исходно, формально нормальный индекс оксигенации, который составлял порядка 380 мм ртутного столба, снижается до уровня, который уже дает право говорить об остром респираторном дистресс-синдроме. То есть у отдельных больных он ниже 300, соответствует берлинской классификации. Между этими двумя показателями, если оценить их дельту, существует тесная корреляционная связь, которая говорит о том, что этот механизм при неосложненных кардиохирургических вмешательствах по поводу ишемической болезни сердца является одним из ведущих. На самом деле этот механизм очень важен и недооценен нами. Потому что микроателектазирование, влияние искусственной вентиляции легких, особенности исходного состояния, вот те самые постуральные реакции, о которых я вам говорил, ингаляционные анестетики, замечательный анестетик севофлуран, но он блокирует гипоксическую легочную вазоконстрикцию и создает условия для резкого усиления внутрилегочного шунтирования, особенно если у больного есть зоны микроателектазирования. То же самое внутривенные вазодилататоры, которые мы назначаем нередко в постперфузионный период при завершении искусственного кровообращения. Они способны блокировать гипоксическую легочную вазоконстрикцию и нарушать нормальные физиологические процессы, противостоящие нарушениям вентиляции перфузии. Ну и, наконец, конечно же, после искусственного кровообращения может возникнуть нарушение ауторегуляции легочных сосудов на фоне эндотелиальной дисфункции, о которой я вам говорил уже, и это тоже может нести свой вклад в вентиляционно-перфузионные диспропорции. Микроателектаза. Вот это ставшая уже классическая работа Магнусона, показавшая на компьютерной томографии, как выглядят микроателектазы, невидимые на рентгенограммах красные стрелки. Уже после начала искусственной вентиляции легких они сохраняются после экстубации, через сутки после операции. И введено понятие ателектотравмы, потому что зоны ателектазированные запускают фактически локальные воспалительные процессы в легких, которые могут вылиться с одной стороны в острое повреждение легких, а с другой стороны и в системную воспалительную реакцию с полиорганной недостаточностью и прочими неприятностями. Вот данные глубоко уважаемого Бориса Альбертовича Акселерода, который предоставил мне эти снимки, о том, как выглядит вентилируемость легких уже на начальных этапах кардиохирургического операции при нулевом уровне положительного давления в конце выдоха. Вот эти синие зоны, это зоны вентилируемости легких, очень маленькие.
мы обратили внимание, что самым мощным предиктором нарушения газообменной функции легких в послеоперационный период являются исходные биомеханические свойства. Статический комплайнс после интубации трахеи, который мы измеряем, находится в отчетливой корреляционной связи с индексом оксигенации в конце операции. Чем ниже исходный комплайнс, тем хуже будет индекс оксигенации в конце операции. Что делать? Есть возможности улучшить биомеханические свойства легких за счет какого-то из этих трех приемов. Предоперационной подготовки с помощью дыхательных тренажеров, адекватный ИВЛ и мобилизация альвеола, о которой мы поговорили уже, но я коротко о ней скажу. За последнее время по поводу дыхательных тренажеров неожиданно опубликовано большое количество серьезных системных анализов, даже кохрейновский обзор по этому поводу есть, которые говорят о том, что предоперационная тренировка дыхательной мускулатуры, такой простой и, в общем, забываемый у нас в стране метод подготовки больного к операции, особенно в Москве, например, это происходило с легкой руки нашего заммэра по социалке, который сказал, что физиотерапия – это не специальность, нет такой специальности, ее надо закрыть и ликвидировать. Вот эти метаанализы, кохрейновский обзор, говорят, что предоперационная тренировка дыхательной мускулатуры обеспечивает уменьшение риска послеоперационных осложнений достоверное, уменьшение послеоперационных ателектазов и укорочение длительности госпитализации почти на 1,5 суток. Это, в общем, достаточно серьезные данные, которые такой ренессанс. Мне это очень приятно, потому что мы в свое время тоже занимались таким вариантом тренировки легких, дыхательной мускулатуры в определенной степени, побудительной спирометрии у кардиохирургических больных, и убедились, что короткий суточный курс побудительной спирометрии у кардиохирургических больных, проведенный до операции, позволяет, во-первых, обеспечить меньшее шунтирование внутрилегочное и лучшие показатели газообмена в течение операции, и самое главное, послеоперационный период, на 3-6 часах. А общая частота развития нарушения оксигенирующей функции за весь переоперационный период у таких больных снизилась в 2 раза. С 40% стандартных до 22%, которые требуют дальнейших исследований и изучений. Адекватный ИВЛ. Она же защитная ИВЛ, протективная, протекторная, в общем, разные есть термины, не буду вдаваться в терминологию. Казалось бы, что об этом говорить? Вот совсем обзор 2018 года, который говорит, для больных, подвергающихся кардиохирургическим операциям, обычно используются большие дыхательные объемы, чтобы минимизировать ателектазы, низкие уровни положительного давления в конце выдоха для минимизации гемодинамических нарушений. То есть 10-12 мл на килограмм истинной массы тела и нулевое ПДКВ. Или там, если респиратор 0 не дает, хотя бы 2 выкрутить ручку и забыть. Откуда это идет? Напомню коллегам, на самом деле это началось вообще-то в 1963 году со знаменитой работы Хенри Бендиксона. Это скандинавский ученый, который сравнил вентиляцию с малым объемом и с большим объемом, и написал, что при вентиляции с малым объемом, это левый график, драматически падает парциальное напряжение кислорода в крови, видимо, за счет ателектазов, схемы которых тоже он представил в своей статье. Эта статья была опубликована в New England Journal of Medicine, и с нее-то, видимо, все и началось. Вот эти самые большие дыхательные объемы, которые пришли в нашу специальность. К счастью, за последние годы наметилась определенная тенденция в сторону улучшения. Если в 2015 году 91% кардиоанестезиологов использовал уже низкий дыхательный объем 6-8 мл идеальной массы тела, но использование ПДКВ и мобилизация альвеол не имело регулярного характера, то в итальянской работе 2017-2018 года, анализирующей практику кардиоанестезиологической ИВЛ, интраоперационной, уже те же 91% центров используют ДО 6-8 мл на килограмм идеальной массы тела, но почти 80% центров используют все-таки ПИП, приближающийся к 5, и 60% центров используют, правда, по 2, 50-80%. Все-таки тяга к повышенной фракции кислорода сохраняется, и я думаю, что значимый вклад в то, что протекторная, скажем, я больше люблю этот термин, ИВЛ вошла в практику кардиоанестезиологии, внесла и работа Бориса Альбертовича Аксельрода. Я не буду много про это говорить, потому что он будет сам выступать. Я считаю, что это такая знаковая для нашей страны работа, которая показала, что отказ от традиционного
интраоперационный ИВЛ и переход на протекторную в интраоперационный период, ну, в общем, со всех сторон полезен и снижает шунтирование, оптимизирует оксигенацию. И, в общем, надо использовать адекватную ИВЛ, и тогда, возможно, частота нарушений артериальной оксигенации несколько снизится. Мобилизация альвеол, которой мы только что посвятили короткую дискуссию. Я знаю работы, которые говорят о ее неэффективности, но, понимаете, с мобилизацией альвеол очень интересная ситуация. Это такой заговоренный метод, который, во-первых, очень часто вводят в стандартный протокол. Я считаю, что если у больного все замечательно с оксигенирующей функцией и нет никаких данных за микроэталектазирование, то и не надо его открывать. Это во-первых. Во-вторых, существует, ну, на взлет методик 6, наверное, мобилизации альвеол, которые между собой очень существенно отличаются. Вот особенности мобилизации альвеол у больного с нарушением оксигенирующей функции легких в ранний постперфузионный период, то есть в ближайшие там минуты, десятки минут после искусственного кровообращения, является то, что, как правило, нет необходимости в использовании жестких маневров мобилизации альвеол. Более чем достаточно пиковое давление 30, которое состоит из 15 сантиметров ПДКВ и 15 воды поддерживающего давления. Такая мобилизация альвеол очень неплохо гемодинамически переносится, хотя и приводит к кратковременной депрессии кровообращения, даже межжелудочковая перегородка, мы смотрели на ультразвуке, смещается иногда в сторону левого желудочка. Но это все очень кратковременно. У некоторых больных, правда, если есть латентная сердечная недостаточность, такой маневр может как тест функциональный выступить, после этого может манифестироваться. Но процент таких больных просто ничтожен, это меньше 1%. А у подавляющего большинства больных, у 99,9% в периоде, мобилизация альвеол переносится хорошо. Посмотрите эффект. Шунтирование 18%, о которых я говорил, 9%. Индекс оксигенации, который говорит о возможности ОРДС, после этого, как у здорового человека, 455, ну, соответственно, комплайнс. Главное, что 62% наблюдений, после этого борьба за артериальную оксигенацию прекращается. Все становится хорошо. И только 24% это больные, которые требуют повторного проведения мобилизации, и 14% это нереспондеры, которые действительно не отвечают, но там надо разбираться, то ли это пневмония, то ли это там выпад в плевральной полости не вскрытый, то ли еще какие-то причины. Значит, я за мобилизацию альвеол, и я думаю, что вот на фоне возросших, так сказать, количества протоколов, опубликуемых по поводу интраоперационной ИВЛ в кардиоанестезиологии, надо нам определиться, какую мобилизацию альвеол мы хотим изучить, у каких больных, и, может быть, провести РКИ, которая бы вот конкретно для кардиохирургической модели доказала либо пользу, либо, может быть, отсутствие пользы этого метода, хотя я склонен считать его скорее полезным. И, наконец, последний блок, вот те безысходные нарушения функции легких, структуры легких, о которых я говорил, такие попытки победить их предпринимаются, пытаются улучшить артериальную оксигенацию за счет профилактики вот этого самого специфического для искусственного кровообращения повреждения легких, которое возникает чаще всего в результате системного воспаления, или ишемии перфузии легких, которая, ну, заложена, как вы понимаете, в саму методику искусственного кровообращения. Работ много, времени мало, поэтому буду очень стенографичен. Первое. Модификации самого искусственного кровообращения. Либо отказаться от искусственного кровообращения, минимизировать ЭК. Чрезвычайно любопытная экспериментальная работа, которая показала, что пульсирующее ЭК, в отличие в сравнении с непульсирующим, снижает риск развития легочных осложнений. Думаю, надо себе зарубочку сделать, потому что мы как-то о пульсирующем ЭК забыли в последнее время. Методики изолированной перфузии легких. Ну, понятно, что они непросты. Перфузировать изолированную легочную артерию можно, но чем перфузируют? Либо оксигенированной кровью перфузатом, либо сейчас предпринимают первые попытки перфузировать кустодиолом. Причем так хорошо перфузируют 3 литра в легочную артерию, законсервировать легкие, в частности, у больных с Хоббл. И вроде бы, ну, есть данные о том, что чуть лучше стал газообмен, но, так сказать, драматического улучшения исходов не увидели.
И, наконец, конечно же, рука тянется к фармакологическим различным агентам. Это оксид азота, по которой сейчас все ругают, кому не лень. Ну, понятно, там нефротоксичность, просто эта нефротоксичность проявляется при очень длительном использовании. А здесь речь идет о коротком назначении. Донатор оксида азота, эларгинин, нитропрепараты, антибиотик миноциклин, например, тетрациклинового ряда, который обладает защитными эффектами на легочную ткань. Все это апробируется в экспериментах, в пилотных исследованиях клинических, неоднозначно. Но вот мы тоже в свое время пилотное такое исследование небольшое провели, профилактически назначали оксид азота больным в постперфузионный период во время неосложненных операций 10 ppm. Ну и, в общем, увидели, что такой подход, он, в общем, обеспечивает серьезное улучшение оксигенирующей функции. Правда, я не возьмусь доказывать, за счет профилактики ли это произошло ишемии и перфузии, или за счет того, что оксид азота в постперфузионный период снял внутрилегочное шунтирование. У него есть такой эффект, и, так сказать, это тоже возможный механизм, но, тем не менее, такой опыт есть. Думать в этом направлении, я думаю, есть определенные основания. Итак, еще раз задав вопрос, с которого я начал свою лекцию. Нарушение артериальной оксигенации при операциях СК. Действительно ли они неизбежны? Я уверенно говорю, в начале 21 века нет. Спасибо за внимание. Игорь Александрович, спасибо большое. Аудитории угодно кому-то задать вопрос, Игорь Александрович? Игорь Александрович, тогда я задам. А на ваш взгляд, с чем связан вот рост работ по нарушению оксигенирующей функции легких? Вот вы показали такой катастрофический рост таких работ. Вот с чем это связано, на ваш взгляд? Я думаю, время подошло. Я думаю, что казалось, что в предшествующие годы казалось, что более актуальны другие всякие проблемы, значит, защита миокарда, расширение оперативных вмешательств. Мы вышли на некое плато, мы можем обеспечивать очень сложные, очень тяжелые травматичные операции. Мы научились защищать сердце. Ну, наверное, подошло время заняться легкими. Я так для себя объясняю. А не с тяжестью, исходной тяжестью, с постарением населения, с исходной тяжестью пациентов, которых мы оперируем на сердце? Не думаю. Нет? Не думаю, потому что по моим ощущениям, вот у нас мы анализировали опыт операций у больных старшей возрастной группы. На самом деле послеоперационные нарушения оксигенирующей функции у них не чаще, чем у молодых были. Вот по нашей выборке это больные в возрасте старше 8, даже старше 75 и старше 80 лет. И можно еще один вопрос? Конечно. Значит, гипоксическая вазоконстрикция – это так называемый рефлекс Эйлера-Лильестранда. Он основан на парциальном давлении кислорода в альвеоле. Да. Тогда вопрос, вот в связи с нашими со всеми рассуждениями по поводу первой презентации и вашей тоже. Так может не вентилировать легкие и не давать кислород вообще при остановленных легких во время перфузии? Я однозначно... Говорили, для того, чтобы этот рефлекс заработал. Значит, ну, Александр Львович, дело в том, что эта местная ауторегуляторная реакция совершенно справедлива. Она запускается в ответ на снижение парциального напряжения в альвеоле до 70 мм ртутного столба. Лично я являюсь горячим сторонником перехода во время искусственного кровообращения на вентиляцию либо раздувание легких воздухом, на полное прекращение подачи кислорода. В частности, я это не только гипоксической легочной вазоконстрикцией объясняю, еще и тем, что активность ферментных систем, защищающих легкие от гипероксии, все-таки во время искусственного кровообращения в условиях ишемии и перфузии легких может страдать. И гипероксия тут становится особенно, на мой взгляд, опасна. Но это вот мое ощущение такое, врачебное. Поэтому я всегда перехожу на воздух. На чистый воздух, то есть 27% кислорода. Что касается гипоксической легочной вазоконстрикции, я не хочу преувеличивать ее роль, но тем не менее она встречается и не так редко, как нам кажется. Особенно это характерно для больных, которые пришли в операционную уже особенно с микроателектазами. Но это же адаптивная реакция, это компенсаторная реакция. Да.
Она компенсаторная, он пришел с микроателектазами на фоне гипоксической легочной вазоконстрикции, туда кровь не поступала, была прекрасная сатурация, все было замечательно. Заинтубировали, начали ИВЛ, включили севофлюран, и вдруг на глазах удивленной публики сатурация снижается. В чем дело? Пошла кровь в зоны ателектазов, потому что севаран заблокировал гипоксическую легочную вазоконстрикцию. Я вот о какой модели говорил. Это, так сказать, вот тут нужна мобилизация альвеол. Спасибо большое, Георгий Александрович. Вы сейчас выступать будете. Спасибо за, как всегда, блестящую лекцию. Вопрос такой вот коварный. А вам не кажется, что наши данные, которые мы сейчас имеем по внутрилегочной воде, которые как бы не оказывают никакого влияния, да, на проблемы, которые мы обсуждаем, связаны с погрешностями методик измерения? Борис Альбертович, правильный вопрос, абсолютно. Спасибо, это очень важный вопрос, потому что дает возможность мне показать, какой я хитрый. На том слайде, который, он не коварный вопрос, на том слайде, который я показал по воде, там вторая работа была сделана экспериментальная, сделано определение воды в ткани легких не с помощью транспульмональной термодилюции, а какими-то хитрыми там экспериментальными методами. Поэтому там не индекс несосудистой воды легких, а прям-таки вода легких. Ну здорово, вода. Все. Старлинг бы просто заплакал, если бы услышал это все. Спасибо большое. Борис Аркадьевич, пожалуйста. Борис Альбертович. Борис Альбертович, Акселерот, город Москва. Пожалуйста. Глубоко уважаемые коллеги, с удовольствием очередной раз выступаю на конференции. Действительно, так же, как и Игорь Александрович, каждые 2 года Новосибирск – это обязательное место посещения. Наш клуб кардиоанестезиологический, приятно видеть знакомые лица в зале. Так вот, когда я больше 20 лет назад вошел в операционную, то мне как-то по молодости казалось, что вот этого нашего ветерана, которого многие помнят, вполне себе хватит для проведения интраоперационной ИВЛ, особенно те люди, которые меня учили в начале, они говорят, ну что там в анестезиологии, какой там ИВЛ, кап-кап-кап, дых-дых-дых, какие там вообще проблемы, потому что я работал исходно в реанимации, и, естественно, они относились к интраоперационной ИВЛ с некоторым пренебрежением. Соответственно, уже звучавшая здесь частота нарушения оксигенирующих функций в переоперационном периоде, действительно мы лидируем, да, но надо сказать, что вот эта цифра 41, она связана чаще всего с операциями на аорте, конечно, они банальные кардиохирургическими, действительно влияние прежде всего искусственного кровообращения, приводит к тому, что у нас такие плохие результаты по нарушению оксигенирующих функций легких. Соответственно, лекция Игоря Александровича прекрасно, являлась прекрасной преамбулой к моему выступлению, поэтому надо сказать только одно, что у нас не самая главная роль играет интраоперационная ИВЛ в тех проблемах, которые возникают в послеоперационном периоде с легкими. Но что нам надо помнить, что интраоперационное повреждение возникает во время вводной анестезии и сохраняется в послеоперационном периоде. То есть уже на начальном этапе мы получаем некие проблемы. Эволюция наших представлений о вентиляторно-индуцированном повреждении легких достаточно большая. Не знаю, почему авторы этой статьи расположили лестницу, ведущую вниз, почему эрготравма страшнее, чем баротравма, не знаю. Но, во всяком случае, лестница ведет нас вниз. Действительно, результаты пока незначительно улучшаются. Так вот, название. Протективная, протекторная, защитная, щадящая, как предлагал профессор Николаенко, или, как можно говорить протективное о бензопиле, да? То есть это, надо сказать, правильнее, наверное, таким образом. Наименее повреждающую интраоперационную ИВЛ все представляют по-разному. Ну, то есть как-то так. Так вот, как внедряется протективная ИВЛ в нашу кардиохирургическую практику, уже немножко об этом Игорь Александрович сказал. Плохо она внедряется, потому что мы видим, что как в работах 12-13 годов большинство пациентов вентилируется достаточно консервативно. И эта ситуация сохраняется и дальше. Да, следующие 5 лет опять все те же самые консервативные подходы с высокими дыхательными объемами, высокой фракцией вдыхаемого кислорода. И то же самое с однолегочной ИВЛ. Протективная однолегочная ИВЛ, эта концепция, она известна нам достаточно давно. Вот в 2005 году была опубликована работа, которая вполне себе звучит современно и сейчас. Но, тем не менее, работа следующего года показывает, собственно говоря, все равно вентилируется консервативно. Да? Вот прошли годы, а анестезиологи также консервативно подходят к своим проблемам искусственной вентиляции легких. Итак, мы только начинаем искусственную вентиляцию легких, и уже пациент наш нуждается в протекции. Мы положили пациента, и мы видим, что
уже уменьшается вентилируемость как форсированного, так и спонтанного вдоха, да, то есть как бы просто перевод пациента в положение лежа. Соответственно, как только мы начинаем вентилировать пациента интраоперационно, мы видим, что при переходе с спонтанного дыхания на естественную вентиляцию зона вентилируемости перемещается в вентральные отделы. И резко меняется структура самой вентиляции. Да, вот эти зоны уехали, появляется перераздувание, и оно появляется, потому что мы сами с вами начинаем перераздувать пациента, проводя искусственную вентиляцию легких. Плюс те ателектазы после индукции, которые показывал Игорь Александрович, возможно, они связаны со смещением зоны максимальной вентилируемости, плюс высокой фракцией кислорода, абсорбционными ателектазами. Можем ли мы рисковать? Сейчас это популярная тема. Давайте при оксигенацию проводить с меньшей фракцией кислорода. Здесь приведен клинический пример 40-секундного апноэ пациента высокого кардиохирургического риска. И мы видим значительное снижение показателей церебральной оксигенации всего за 40 секунд. Соответственно, мы не можем, тем более, что большинство наших премедикаций, как показывают показатели этой статьи, в 56% случаев оказываются неадекватны. Поэтому, наверное, это не самая лучшая идея, да, может быть, присоединить как элемент протекции в этой ситуации высокопоточную ингаляцию кислорода. То есть мы видим протективную ИВЛ несколько шире, да, чем просто вентиляцию. Да. Это некая концепция протективности. Так вот, может быть, эта протекция здесь будет уместна. Если мы с вами переходим с маточной ИВЛ на ИВЛ вентилятором, первое после интубации, что делает анестезиолог, ура, радостно раздувает легкие. Мы видим здесь выраженное перерастяжение легочной паренхимы. После этого мы подбираем вентиляцию, стараясь избегать зон гиперрастяжения легочной паренхимы. Иногда шаги эти очень незначительные, да, то есть нам приходится сильно себя ограничивать. В частности, например, клапан ограничения давления при вентиляции мешком автоматически стоит на 30 сантиметров водного столба. Может быть, имеет смысл его ставить меньше, да, потому что вы видите шаг 10 сантиметров, и явно не надо быть большим специалистом в электроимпедансной томографии, чтобы увидеть, что зоны увеличенной вентилируемости в правом примере больше. Плюс мы пациента кладем, да, мы с вами его положили и перевернули, если предположим, то мы увидим, как перемещается зона вентилируемости в контрлатеральную сторону в положении пронпозиции, как у этой больной. А если мы этого пациента еще и повернули на бок и изогнули, как любят наши хирурги, под протезирование торакоабдоминальной аорты, то можно себе представить, что здесь легкая, которая единственная работает, правая, но, по сути говоря, находится в чудовищных абсолютно условиях. И не только гидростатических, но и механических. Когда мы говорим о выборе дыхательного объема, то мы, как сказать, как рыцари на распутье находимся. Какой выбрать? Да? То есть огромное количество работ. И здесь представлено на следующем слайде наше видение протективной ИВЛ. Кстати, по этому поводу мы получили тогда критику от Игоря Александровича, достаточно жесткую, 4 года назад. Он был очень возмущен, потому что он сказал: а почему вы думаете, что это именно традиционная ИВЛ? Я говорю: хорошо, это наше понимание традиционной ИВЛ, поэтому теперь в этом слайде это все в кавычках. Значит, это наше видение в тот момент консервативной ИВЛ и наше видение протективной ИВЛ, как мы ее видим сейчас. И вы видите два элемента, которые присоединились: прикрутмент и превентивная ФТБС, превентивная ФТБС как элемент протективности, не имеющий отношения непосредственно к вентиляции. Действительно, малый дыхательный объем. Много работ, которые говорят о том, что малый дыхательный объем – это все замечательно, замечательно. В частности, вот эта работа с 2017 года говорит, что это единственный из показателей вентиляции, который, собственно говоря, влиял на частоту легочных осложнений. Ну, то есть, как бы хорошо всегда, да, но мы знаем прекрасно, кто работает в операционном, что не всегда удается провентилировать пациента малым дыхательным объемом хорошо, да, то есть это хорошо до определенного предела. Федерация нам рекомендовала тоже использовать малый дыхательный объем, но у пациентов с дыхательной недостаточностью. Да? Надо ли использовать этот дыхательный объем малый у всех пациентов? Это вопрос. И параллельно по поводу дыхательного объема появляются работы, которые показывают, что протективные режимы хуже. Я был оппонентом вот этой очень интересной работы из Санкт-Петербурга, где было показано, что протективные режимы ИВЛ хуже, чем классические, стандартные. Собственно говоря, возникает вопрос, почему такие интересные данные получили исследователи, потому что по протоколу был фиксированный параметр ИВЛ. То есть всем больным, ну, по протоколу исследования, было вот так. Поэтому, естественно, кому-то это не подходило. Соответственно, здесь возникает вопрос, что нам нужно подбирать все больше и больше, индивидуализировать параметры искусственного кровообращения, и не только, искусственной вентиляции, и не только при двулегочной, но и при однолегочной вентиляции, про которую мы, собственно говоря, забываем, да, потому что у нас до сих пор у многих анестезиологов существует концепция: ну а что? Ну как было, так и было, только в одно легкое.
там же гипоксия, сейчас будет хорошо. Значит, соответственно, не будет там хорошо, потому что будет растяжение. Естественно, вот эта концепция, которая в работе 5-го года была показана, да, то есть мы уменьшаем, да, дыхательный объем в то легкое, которое мы вентилируем. Логично. Да. Другое дело в том, что не всегда эта тактика срабатывает. И тогда приходится, конечно, сильно изгаляться. Про индивидуализацию по ДКВ, ну, кто только не говорил. Анестезиологи, в принципе, достаточно критично относятся к выбору по ДКВ, и был такой страшный для анестезиолога уровень по ДКВ, как 5. Ну, мы-то с вами знаем с 1977 года, что, в общем, страшный уровень начинается от 15, да, но действительно у нас есть такой фактор, который уже здесь прозвучал в первой лекции, это хирурги. Поэтому, когда они просто слышат слово по ДКВ, им уже становится плохо видно. Да, то есть, как бы, поэтому, я не знаю, присутствуют ли в зале хирурги, но мы обычно, они спрашивают, у вас есть по ДКВ? Мы говорим, нет. Они говорят, ну вот сразу видно, стало лучше. Что при этом у вас на приборе стоит, мы стараемся им не показывать. Поэтому действительно по ДКВ это всегда хорошо, да, за исключением вот этого регионального перераздувания, которого мы боимся на самом деле. Действительно было показано, что при электроимпедансном исследовании по ДКВ в легких каждые 5 сантиметров водного столба увеличивает остаточную воздушность достаточно значимо. Да? То есть если мы с вами поставим по ДКВ 10, мы остаточную воздушность резко увеличим. Действительно, в операционной все это ограничено визуализацией. Но шутки шутками, действительно, если хирург ничего не видит, как бы, ну, вы вынуждены будете менять свою тактику интраоперационной ИВЛ согласно его, так сказать, требованиям. Так вот, выбираем по ДКВ, да? Опять тот же самый рыцарь, куда податься. Нет по ДКВ, очень высокий по ДКВ. Мне кажется, что здесь вопрос совершенно стоит следующим образом. Каждому по ДКВ тот, который нужен, да, потому что на самом деле реально может получиться так, что если вы автоматически будете всем ставить по ДКВ высокий, вы будете постоянно влетать. Вот эта работа, например, показывает, а ничего не помогает ваш по ДКВ. Ставь не по ДКВ, не ставь, да, как бы все равно получается так, что у нас ничего не меняется в механике легких в послеоперационном периоде. Но может оно и не меняется, потому что вы ставите по ДКВ высокий тот, кому он вообще в принципе и не нужен. Соответственно, возвращаясь к этой же работе, здесь получается, что по ДКВ 10 хуже, чем по ДКВ 5. Почему? По причине гемодинамической нестабильности. Ну, в общем, понятно. Да, потому что по протоколу исследования были фиксированы параметры по ДКВ. То есть, как только мы говорим с вами слово «у нас протокол, мы всем вот так», начинаются проблемы. То есть я думаю, что надо говорить, у нас протокол, у нас есть вилка, да, то есть вот от до там, ну, какие-то рамки. То есть как только мы говорим цифру конкретную, мы будем попадать в хорошую историю. Причем если в этой работе это было целесообразно, потому что это было исследование, то в нашей клинической деятельности, наверное, это не очень хорошо. Ну и сейчас очень модно говорить о персонализированном ПДКВ, соответственно, что мы можем сделать в этой персонализации? Это электроимпедансная томография, исследование транспульмонарного давления и динамического комплайнса. Ну, конечно, прекрасно, чтобы мы все могли это в операционной делать, но на самом деле, конечно, это не всегда так удается. Но у нас была возможность это использовать, да, и, соответственно, получается, что ПДКВ выше 5 сантиметров водного столба всегда улучшал вентилируемость, как вот на этом слайде. Другое дело, что, смотрите, 7 сантиметров водного столба, а 8 сантиметров стало хуже. То есть вот он момент, когда мы можем получить региональное перерастяжение, да, когда пациент ничего от этого не получил. Или вот 3 примера. Шаг 5-8. Улучшилась вентилируемость, появилось перераздувание. Вентилируемость не изменилась, присоединилось перераздувание. Или вообще ничего не изменилось. Да? Соответственно, зачем тогда этому пациенту по ДКВ 8, если это сопровождено недовольством хирургов и неудобством с точки зрения управления гемодинамикой. Мы сравнивали 2 способа выбора по ДКВ с помощью электроимпедансной томографии и, как сказать, мануальной, да, то есть на нюх анестезиолога. И выясняется, что если мы используем электроимпедансный томограф, то чаще всего мы удерживаем нормальную вентилируемость в конце операции, что уже прекрасно, потому что она всегда у нас чаще всего снижается. И податливость у них лучше, так же как и показатели вентиляции в конце операции. Аналогичная работа, вышедшая в 2018 году, показала эффективность использования электроимпедансной томографии в клинической практике, да, при сравнении с мануальным выбором или электроимпедансным выбором уровня по ДКВ. Как бы кажется прекрасно. Но есть рискованные ребята, которые опубликовали вот это исследование, и по ДКВ у пациентов полных достигало у них там 18 плюс-минус 5,5 сантиметров водного столба, и, соответственно, они говорят о том, что все было прекрасно у них, но обратите внимание, что, собственно говоря, с точки зрения вентиляции, в конце операции все возвращалось на круги своя. То есть
ради чего, собственно говоря, они с этим боролись и бились, не очень понятно. В общем, достаточно высокие цифры по ДКВ. Понятно, что это была группа пациентов с ожирением, но тем не менее стоило это делать. То есть, грубо говоря, если мы вырываем по ДКВ из контекста, вообще, в принципе, ставим ее как отдельную цель, как бы мы проигрываем, потому что мы не учитываем, например, driving pressure, который доказано, да, что его изменение негативно влияет на исходы кардиохирургических операций, соответственно, и влияет на частоту послеоперационных осложнений. Ну, выбор режима управления ИВЛ. Здесь приведена 12-ступенчатая механическая коробка передач. Каждый водитель понимает, до какой степени все это сложно. Вот наш ИВЛ – это приблизительно 12-ступенчатая коробка передач. Как бы есть работы, которые говорят о том, что выбор режима не влияет на исход. И работать их много. В частности, вот эта работа, которую я уже приводил, тоже говорит, как не вентилирую, обратите внимание, здесь даже не вынесен режим вентиляции, в принципе, в анализируемые данные. А у нас эти данные получились. Почему? Потому что, собственно говоря, мы работаем на дровах, да, и поэтому у нас очень сильно отличается режим управления вентиляцией по давлению от режима управления по объему. И, соответственно, у нас получилось, что действительно режим управления по давлению оказывается эффективным, потому что у него другая форма кривой, да, и, соответственно, форму кривой в режиме по объему мы не можем исправить. Поэтому надо понимать, на чем мы работаем, и, соответственно, в связи с этим анализировать данные, которые мы читаем. Значит, соответственно, в конце операции при использовании режима вентиляции по давлению у нас не получено снижение вентилируемости, что мы оцениваем как результат хороший. То есть получается так, вентилируемость либо осталась стабильной, либо стала лучше. То есть, грубо говоря, если вы работаете на старом оборудовании, наверное, надо думать о том, что режим управления по объему не очень хорош в плане протективности ИВЛ. Соответственно, использование протективных режимов ИВЛ показало свою эффективность у пациентов высокого риска легочных осложнений. Мы видим гораздо большее количество пациентов с высоким показателем индекса PF при проведении протективного режима, меньшая фракция внутрилегочного шунтирования у пациентов высокого риска и, соответственно, лучшие результаты у пациентов высокого легочного риска в плане искусственной вентиляции варит и нарушения оксигенирующей функции легких относительно классического понимания традиционной ИВЛ, который мы проводили. Таким образом, тот режим, который мы использовали, протективный ИВЛ, тот режим, подчеркиваю, да, потому что можно разные протективные сделать, не использует гемодинамической, не приводит к гемодинамической нестабильности, не увеличивает дозировки кардиотоников и вазопрессоров, практически не вызывает дискомфорта у хирургов, если мы проводим правильную политическую работу с ними. И нами параллельно обнаружено, что было протективное ИВЛ снижает выраженность локального воспалительного ответа. Это отдельная тема, как бы, и она показала, что это эффективно у пациентов с высоким риском легочных осложнений, что не выявлено. Влияние на продолжительность госпитализации. Возможно, у нас не какая была группа. И позитивное влияние протективной ИВЛ у пациентов с низким риском легочных послеоперационных осложнений. То есть вопрос концептуальный. Да? Нужно ли проводить протективную ИВЛ у пациентов, у которых, собственно говоря, нет риска развития легочных осложнений. Ну, грубо говоря, у здоровых. Да? То есть нужна ли протективная ИВЛ у пациентов с низким риском? Ну, как бы здесь, отвечая на этот вопрос, можно сказать, давно еще Дрейфус объяснил, что для поврежденных легких защита важнее. Да? То есть как бы здесь вопросов вроде нет. Второй момент. Пациенты высокого легочного риска имеют высокие риски развития легочных осложнений, при том, что здесь, правда, нет стратегии интраоперационной ИВЛ, вообще не указано. Да? То есть, грубо говоря, вот эти пациенты с частотой риска послеоперационных легочных осложнений, это пациенты, оперированные на аорте, и тем не менее у них вообще про протективную ИВЛ мало кто говорит. Не до того. Да? То есть все факторы повреждающие, о которых блестяще рассказал Игорь Александрович, превалируют над самым фактом искусственной вентиляции легких. Это надо понимать. Плюс появляются довольно интересные зверские работы на зверях. Извините за тавтологию, но зверюшек жалко. В этой работе зверей просто убивали искусственной вентиляцией легких. И обратите внимание, что только на 7-м часу этой зверской, подчеркиваю, летальной вентиляции, они получили какие-то значимые изменения. То есть, что рождает концепцию? Ну, собственно говоря, зачем там операции, если можно действительно дых-дых-дых в стандартном режиме и, в общем-то, не изгаляться, потому что, на самом деле, проведение протективных ИВЛ в ряде случаев довольно затруднительно. Но вот эти данные, которые мы получили, действительно разницы-то нет. Но есть настораживающий момент. Обратите внимание, пациенты с низким риском легочных осложнений вентилируются в протективном и в классическом варианте. Но
у них у всех в конце операции снижена оксигенирующая функция легких. То есть, грубо говоря, это не симпатично, да, получается. То есть, грубо говоря, мы можем любого пациента с низким риском превратить в высокий риск. Например, устроив ему кровопотерю 2 литра. Или там, устроив ему циркуляторный арест, не планируя этого. То есть, грубо говоря, в нашей специальности это наиболее актуально, потому что наши, в кавычках, неосложненные пациенты, один шунт, у нас один шунт, например, последняя операция длилась 12 часов. То есть, как бы, можно сделать ее осложненной, понимаете, можно. Значит, соответственно, плюс ригидность нашего мышления. Обратите внимание, начальный слайд, я тут уже показывал, девушка лежит на животе в пронт-позиции. Через 90 минут мы видим, как у здоровой молодой женщины меняется вентилируемость. Понимаете, то есть, как бы, вот она классическая ИВЛ, и вот ее результат. То есть, понимаете, сам факт длительности ИВЛ уже начинает работать на то, что пациент становится высокого риска. Что еще можно включить в протективное понятие ИВЛ? Во-первых, интраоперационный ФБС, фармакопротекция, раннюю активизацию, контроль давления манжетки и так далее. Это можно там много что напихать, но, в общем, мы будем говорить о интраоперационной фибробронхоскопии. Вот превентивная фибробронхоскопия и находка, которую вы сейчас видите, бронхи практически обтурированы вязким секретом. Причем пациент был подготовлен пульмонологами, готовили его не одну неделю. Достаточно сложный пациент. И это нас натолкнуло на мысль о том, что превентивная фибробронхоскопия имеет смысл проводить в рамках концепции протективной ИВЛ, интраоперационной. Это не приводит к фатальным изменениям вентиляционной функции. Да, накопится СО2, но как бы ничего нового. То есть все, в принципе, и гемодинамические пациенты неплохо это переносят. Из позитивных моментов у всех пациентов выявляется вязкий слизистый секрет. Это пациенты высокого риска легочных осложнений с частичной или полной обструкцией бронхиального дерева. Необходимость повторной санации после ИК 14%, поэтому мы автоматически стали делать двукратную фибробронхоскопию. И у пациентов с высокого легочного риска без фибробронхоскопии чаще встречались осложнения, как то нарушение оксигенирующей функции легких и ателектазы. Ну, то есть достаточно логично, что если у вас обтурирован, допустим, сегментарный бронх, и вы начинаете высоким ПДКВ его благополучно обтурировать дальше, в общем, ничего хорошего этому пациенту не светит. Ну и немножко такая тема интересная, ее затронул сегодня Игорь Александрович. А чем бы еще так вот спротектировать? Да? То есть мы с ним неоднократно эту тему обсуждаем как бы, при встречах, и действительно и тема СНО, и какими-то фармакопротекторами. Все это очень интересно. И вот, а что, собственно говоря, галоген-содержащие анестетики? Ну мы же все равно их используем. Да? Тут ситуация еще простая, не надо иное искать. Вот есть галоген-содержащий анестетик. Есть работы разные на эту тему, в частности, более высокий уровень маркеров воспаления при анестезии пропофолом, например, при однолегочной вентиляции. Окей. По сравнению с галоген-содержащими анестетиками. И при этом есть еще интересный момент, в частности, ингаляционные анестетики, несмотря на гипоксическую вазоконстрикцию, не влияют на летальность и осложнения в торакальной хирургии. Достаточно свежая работа. То есть, чем не проводим, на результат не влияет. А также снижает летальность в эксперименте при ОРДС. В частности, есть тут такая работа, достаточно старая, 2007 года, которая показывает о том, что ингаляционные анестетики сменяют воспалительный ответ в балл. Да? Ведь выявить воспалительный ответ, на самом деле, на режимы вентиляции, вообще легочный ответ достаточно сложно, потому что он может затираться в общем воспалительном ответе. Поэтому, на самом деле, балл наиболее интересен для анализа. Несчастные мыши, опять-таки, пострадали и показали нам, что, собственно говоря, при экспериментальном вентиляторно-индуцированном повреждении может быть эффективен галоген-содержащий анестетик. То есть, да, ИВЛ прям вот вылечился. Ну, предположим, хорошо, может быть такой концепт. Может быть другой концепт, например, восстановление защитных рефлексов. Это тоже ведь элемент защитности ИВЛ. Предположим, здесь уже звучало о том, что мы должны раньше активизировать пациента. Но мы должны его не только экстубировать, мы его и активизировать должны. То есть галоген-содержащие анестетики, они по-разному влияют на степень активизации, да, и на восстановление защитных рефлексов. Может быть, и это воспринимать как элемент протективности. Как у полных, собственно говоря, что это будет более значимо, да, чем у худых. Ну, то есть, как бы пациент проснулся, а затекание у него сохраняется. Влияет ли это на исход и на послеоперационное легочное осложнение? По всей видимости, да. Причем показано, что в послеоперационном периоде, что лучшие показатели в послеоперационном периоде у полных, допустим, по сравнению с внутривенной анестезией и галоген-содержащими, все это прекрасно. И результаты показывают то, что лучшая вентиляция,
во всем параметрам, все замечательно. Но есть вот такая достаточно интересная работа 2015 года Рошель Маккей, которая показала следующее. Это все очень клево, ребята, но при одном условии, это уже прозвучало, кто-то сейчас говорил с профессоров о том, что мы должны контролировать миорелаксанты. И здесь есть сравнение. Столбики, которые показывают хорошие результаты, это там, где был протокол контроля нейромышечной проводимости. А столбики, где не было, вне зависимости от того, какую анестезию мы выбирали, как бы результаты по осложнениям были хуже. То есть этот фактор всегда надо учитывать. Ну, в качестве глобального резюме, если мы ставим вот эти весы, то, конечно, перевес идет в сторону особенностей операции и хирургии. То есть наш вклад в влияние ИВЛ в этой ситуации может быть не очень значимый. Но мы должны это все равно учитывать. Должны ли мы проводить у пациентов протективную ИВЛ, если они имеют низкий риск легочных осложнений? Мне кажется, что это целесообразно, хотя ни одной работы по этому поводу вы не найдете. На самом деле мы как бы работаем немножко предполагая, что пациент станет высокого риска. Основная из проблем, почему, собственно говоря, до сих пор мы на эту тему, профессор Козлов больше 20 лет выступает, а я чуть-чуть на пару дней меньше, но тем не менее мы говорим это в разных аудиториях и постоянно. Это не явное осложнение, понимаете, для анестезиолога прежде всего, потому что искусственная вентиляция легких запускает каскад, который приводит к внелегочным осложнениям, да, которые уходят в другую статистику, и мы их можем просто не видеть. Соответственно, такой гамлетовский вопрос. ПИП или не ПИП? Вот в чем вопрос. Да, во время анестезии нам необходимо придерживаться принципов протективной ИВЛ, защитной, протекторной, называйте ее как хотите, в принципе, наименее повреждающей ИВЛ. То есть мы должны ориентироваться на наши подходы для того, чтобы хотя бы своими действиями меньше навредить пациенту. Но это работает только при индивидуальном подборе параметров ИВЛ для каждого пациента. И протективная ИВЛ не должна быть догмой, понимаете, потому что приходится хватать людей за руки, когда у пациента гипоксимия при однолегочной ИВЛ, а пациент начинает там рассказывать про принципы протективности и что-то бухтеть, да, по этому поводу. Мы понимаем, что если у вас критическая ситуация, принципы протективности очень быстро вышибают из головы, как бы, и ручки сразу идут в максимальное положение. Но это, как бы, к сожалению, неизбежно. Но я надеюсь, что нам удастся поддерживать пациентов в нужном состоянии, в нужной кондиции, чтобы их легкие работали как часы. Спасибо за внимание. Спасибо, Борис Альбертович, большое спасибо. Кому угодно задать вопросы. Пожалуйста, Владимир Владимирович. Борис Альбертович, развейте, скажем так, надо вентилировать пациента во время ИК или не надо? О, да. Знаете, я пожалел, я, честно говоря, у меня было 4 слайда по этому поводу, я их выкинул, экономя время, и пожалел. Значит, здесь вопрос действительно остро актуальный. На самом деле, сразу начну с конца. Ответа на этот вопрос нет. Сейчас идут 2 многоцентровых исследования, которые в 2019 году должны закончиться, и, может быть, что-то они ответят. Честно говоря, мы не вентилируем, хотя у нас был спорадический какой-то эффект, когда был один наш коллега, который вентилировал и пытался что-то с этого повода добиться. Мы поддерживаем уровень ПДКВ с воздухом, так как говорил Игорь Александрович, где-то приблизительно 5-6 сантиметров водного столба. Вот как бы так. Вы удовлетворены? Хотя в голове, конечно, имеем, знаете, что нам бы хотелось поддерживать такой уровень ПДКВ, который бы соответствовал уровню открытия. Да? То есть не всегда это действительно, я согласен с профессорами, что тут хирурги начинают лезть на стену, потому что уровень открытия обычно закрывает операционное поле. Поэтому... Спасибо. Еще, пожалуйста, аудитория. Пожалуйста. Борис Аркадьевич, у меня такой вопрос. Вот, Борис Альбертович. Отчество, ничего страшного, я понял. Рутинно ли вы используете в послеоперационном периоде УЗИ с целью диагностики осложнений респираторных легочных у пациентов? И какие-либо, лежит ли это в основе, может быть, или частью каких-то решений по респираторной поддержке? Насколько я знаю, я анестезиолог, я не реаниматолог, да, вот как первый лектор говорил, я реаниматолог, я не анестезиолог, я анестезиолог, я не реаниматолог. Насколько мне известно, наши коллеги не очень используют ультразвук в своей практике, хотя мне кажется, что это перспективное направление и весьма интересное. Хотя бы потому, что оно неинвазивное, в руках и рядом, да, то есть, поэтому мне кажется, что направление в одних руках.
в грамотных. Это должен один человек делать. В грамотных руках, да. Поскольку это оператор-зависимая методика, то да. Спасибо большое, Борис Альбертович. Все, к сожалению, уже регламент. Глубоко уважаемые коллеги, продолжаем наше прекрасное интересное заседание с лекцией «Респираторная терапия при острой сердечной недостаточности». Выступит Сергей Владимирович Крашенинников из Екатеринбурга. А первым автором этой лекции выступает Александр Львович Левит, мой глубоко уважаемый сопредседатель и друг. Так что... Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемый президиум. Позвольте представить вам презентацию, в которой я постараюсь осветить с еще одной стороны переоперационную дыхательную недостаточность. У двух категорий пациентов, которые поступают в отделение кардиореанимации, это пациенты после кардиохирургических вмешательств, которые по тем или иным причинам требуют респираторной поддержки, и пациенты кардиологического профиля, то есть тяжелые острые инфаркты миокарда, с которыми не справляются доктора в профильных отделениях. У нас нет конфликта интересов. Что такое острая сердечная недостаточность? В актуальной на данный момент МКБ-10 ей посвящено всего 3 пункта. Это застойная сердечная недостаточность, отек легких и неуточненная сердечная недостаточность, куда складывается все остальное, что не вошло в первые 2 категории. Классификаций сердечной недостаточности на данный момент большое количество, но если вычленить из всех популярных определений основные моменты, то получится вот такая сборная солянка. Во-первых, это быстро развивающийся клинический синдром, характеризующийся симптомами систолической и диастолической дисфункции сердца, несоответствие кровотока метаболическим потребностям организма, нормальный ОЦК и сосудистый тонус, и декомпенсация хронической сердечной недостаточности является острой сердечной недостаточностью. Проблема сердечной недостаточности очень актуальна. Это самый дорогой диагноз в интенсивной терапии. Вот американские данные по реестру за 2016 год показывают, что ежегодно в отделении интенсивной терапии из профильных отделений госпитализируется более 360 тысяч пациентов, 80 тысяч из которых, или 21% с лишним, требуют проведения того или иного варианта респираторной терапии. Эпидемиология. Значит, большое количество исследований. Вот я привел в своей презентации обзор крупных реестров с 7 по 15 год и даже более ранние работы 2001. Все континенты представлены в зависимости от определения сердечной недостаточности и критериев госпитализации в интенсивное отделение. Существует на данный момент довольно выраженный разнобой. Вот обратите внимание, что кардиогенный шок в зависимости от критериев оценки встречается в менее чем от 1% случаев до 12% проходящих через интенсивное отделение пациентов. Летальность также разнится от 4% минимум до 11% в международном крупном исследовании. Классификация. Несколько удобных классификаций острой сердечной недостаточности для клинической практики. Во-первых, это классификация 2012 года, принятая Европейским обществом кардиологов, удобная, из 6 пунктов состоящая. Как вы видите, она включает в себя острую декомпенсированную сердечную недостаточность, отек легких, гипертоническую сердечную недостаточность, кардиогенный шок, изолированную правожелудочковую недостаточность и похожую на так называемый теплый шок, недостаточность с высоким сердечным выбросом. Классификация также Европейского общества кардиологов, это 16-й год, гайдлайн по величине фракции выброса, делится на 3 типа пациенты с сердечной недостаточностью. Это фракция менее 40, 49 и более 50%. Обратите внимание, что в классификацию включен уровень BNP и ProBNP со значениями, которые при исследовании
которых эта цифра участвует в формировании диагноза. Следующая стандартная классическая классификация КИЛИП, простая, удобная в практической работе классификация на основе физикальных данных. Обратите внимание, что аускультативная картина по этой классификации напрямую коррелирует с летальностью. Кардиогенный шок, по данным авторов, составляет в этом случае от 80 до 100%. Этиология острой сердечной недостаточности. Этиологические моменты можно свести к 4 основным моментам. Во-первых, это перегрузка объемом, увеличение преднагрузки по совершенно разным причинам, как вы можете видеть на слайде, перегрузка давлением или увеличение постнагрузки, нарушение наполнения желудочков, уменьшение преднагрузки, также вариант, и прямое повреждение миокарда, это острый инфаркт и отравление. Патогенез. Патогенез острой сердечной недостаточности по сути является природным компенсаторным адаптивным механизмом. Реакция организма на снижение сердечного выброса посредством перераспределения давлений и жидкости, приводящей к накоплению жидкости на периферии и вызывает гиперволемию легких, что приводит к формированию отека легких, который в свою очередь является показанием для проведения респираторной поддержки у этих пациентов. Отек легких, по данным литературы, является вторым по частоте после пневмонии острым паренхиматозным повреждением, вызывающим дыхательную недостаточность, как после операции, так и у пациентов с острым коронарным синдромом. Регистрируется либо его легкий вариант, это интерстициальный отек, либо альвеолярная тяжелая форма с высокой летальностью. Это обусловлено тем, что кислородный долг, вот классический слайд Шумахера 80-х годов иллюстрирует, что чем больше кислородный долг, тем выше летальность и частота встречаемых дисфункций. Немного физиологии в краткой форме. Спонтанное дыхание, при расслабленной диафрагме мы имеем слабо отрицательное внутриплевральное давление, базовое давление в левом желудочке и в аорте. Спонтанный вдох приводит к простому перераспределению давлений, то есть к снижению давления в плевральной полости, увеличению венозового возврата, увеличению нагрузки на правый желудочек и снижение преднагрузки и увеличение преднагрузки левого желудочка. То есть спонтанное дыхание вредно для поврежденного левого желудочка и полезно для поврежденного правого. Аппаратный вдох. Картина совершенно другая. Положительное плевральное давление приводит к компрессии податливых правых отделов, легочных сосудов, снижению венозного возврата, увеличение постнагрузки правого желудочка и снижение постнагрузки на левый желудочек. Отдельно стоит рассмотреть влияние положительного давления при искусственной вентиляции легких в конце выдоха. Как вы можете видеть, увеличение легочного сосудистого сопротивления и постнагрузки на правый желудочек, снижение венозного возврата, увеличение давления в аорты приводит к активации барорецепторов и к рефлекторному снижению общего периферического сопротивления сосудов, что является, в свою очередь, очень положительным моментом у пациентов с поражением левого желудочка, что бывает в послеоперационном периоде довольно часто. Влияние положительного давления в конце выдоха на функцию желудочков и сердечный выброс. Обратите внимание, что влияние ПДКВ не всегда одинаково у разных больных, то есть оно индивидуально в каждом случае и зависит от межжелудочковых взаимодействий. При поражении правого желудочка больной становится зависим от преднагрузки. И увеличение положительного давления в конце выдоха до высоких значений может привести к снижению сердечного выброса за счет нарушения притока от правых отделов к левому предсердию. При поражении левого желудочка пациент становится зависимым от постнагрузки. То есть ПДКВ с высоких значениях может привести к тому, что снизится общее периферическое сопротивление и сердечный выброс улучшится.
Какой же метод респираторной поддержки нам выбрать у пациента, который имеет дыхательную недостаточность на фоне сердечной недостаточности после операции, либо при остром инфаркте миокарда? Здесь нужно обратиться, видимо, к международным гайдлайнам и рекомендациям. Вот довольно свежие 2016 года рекомендация Европейского общества кардиологов с неплохими уровнями доказательности. Рекомендована кислородотерапия при наличии минимальной клиники дыхательной недостаточности, сатурация менее 90 и парциальное давление кислорода менее 60, неинвазивная ИВЛ в вариантах CPEP и двухуровневой вентиляции у пациентов с тахипноя, сатурацией ниже 90 для купирования и отсрочить либо вообще предотвратить эндотрахеальную интубацию, для которой характерны большое количество осложнений как гемодинамических, так и инфекционных. Интубация рекомендуется при развитии гипоксемии, которая не купируется проведением неинвазивной вентиляции легких. То есть первым этапом респираторной поддержки рекомендовано 1С уровень доказательности проведения неинвазивной искусственной вентиляции легких в том либо в другом варианте. Сейчас приведу некоторые работы, которые с разных сторон освещают данную проблему. Это рекомендации Европейского респираторного общества, не кардиологи, и Американского торакального общества согласованные, 2017 год. Те же самые данные. Рекомендован двухуровневая НИВЛ, либо CPEP вентиляцию пациентов при кардиогенном отеке легких. Это больные с острым инфарктом миокарда. Российские рекомендации, имеется проект на сайте ФАР, рекомендуется все то же самое, то есть это в принципе те же самые рекомендации, которые будут при принятии этих рекомендаций работать в России. Следующая работа довольно старая, 8-й год, у пациентов с сердечной недостаточностью проведение неинвазивной вентиляции в профилактических целях в течение 8 часов в день при поступлении в отделение реанимации снижает риск смертности в отделении реанимации на 10%. Использование неинвазивной вентиляции в отделениях интенсивной терапии, тенденции использования. Обратите внимание, это большое исследование за 15 лет по 2011 год. Количество случаев неинвазивной вентиляции увеличилось с 29 до 42% от всех больных, получающих респираторную поддержку. Было отмечено улучшение выживаемости и снижение числа приобретенных инфекций, связанных с эндотрахеальной интубацией. Еще одна работа. 26 отделений реанимации, 1000 пациентов, рандомизированные на CPEP либо неинвазивную вентиляцию и стандартную кислородотерапию, преимущества выявлены в группах CPEP и неинвазивной вентиляции. По сравнению со стандартной терапией, но частота реинтубации и смертность не отличаются ни на 7-й, ни на 30-й день. Так, сердечная недостаточность является причиной неудачных попыток перевода на спонтанное дыхание, по данным авторов, в 42% случаев. Рандомизированное клиническое исследование инфузионного протокола на основе мониторинга BNP, то есть показателя, который свидетельствует о развитии сердечной недостаточности, показало, что протоколы инфузионной терапии, регулируемые по уровню BNP, уменьшают продолжительность искусственной вентиляции легких, особенно у пациентов с декомпенсацией хронической сердечной недостаточности. Свежая работа, 2019 год, большое когортное исследование, анализ особенностей течения послеоперационного периода у кардиохирургических пациентов за 11 лет в зависимости от применяемых при вентиляции параметров ИВЛ. В нем было зафиксировано, что почти 11% послеоперационных пациентов имели те или иные респираторные осложнения, которые задерживали их в отделениях интенсивной терапии
и требовали тех или иных методов респираторной поддержки. Какие же методики респираторной терапии могут быть использованы у этих больных? Ну, как уже ранее коллеги обсуждали, это традиционная искусственная вентиляция легких, то есть продолжение ИВЛ, которую пациент получал в операционной, естественно, с другими параметрами. Различные режимы, те, которые позволяют аппаратный парк, которым вы располагаете. Протективные параметры. На данный момент это не, видимо, все приходят к низким дыхательным объемам и высокому ПДКВ, регулируемому и пересматриваемому регулярно. Давление или объем управления вентиляцией, любые режимы, преимуществ в исследованиях не показано. Необходимость в седации и миоплегии тоже не подлежит сомнению. Инфекционная безопасность, то есть использование закрытых систем. И не забывать о контроле давления, ежедневный контроль с фиксацией в документах давления в манжете эндотрахеальной трубки либо трахеостомы. Следующая методика – это высокоскоростная назальная канюля, довольно комфортный метод. Подача нагретой, адекватной увлажненной кислородно-воздушной смеси, большой поток до 80 литров. Хорошо переносится больными, они могут разговаривать, принимать пищу. И может использоваться длительно. Мы широко ее применяем, и впечатления довольно хорошие. Следующая методика – это CPAP, то есть постоянное положительное давление в дыхательных путях. Самая простая из методик, не требует в простом варианте вентилятора, может проводиться практически на любом современном респираторе, либо на системе, снабженной подачей кислорода с клапаном положительного давления в конце выдоха. Снижает нагрузку на левый желудочек, и положительный эффект генерируется самой дыхательной системой пациента. Следующий вариант – это неинвазивная вентиляция легких, возможно в нескольких вариантах. В данном случае вы видите вариант с использованием колокола. Может проводиться с помощью назальных, лицевых масок, комбинированных. Более сложная методика требует вентилятора с соответствующей компенсацией утечек. Неплохо переносится больными, также позволяет кормить пациентов. Главным условием ее использования – это сотрудничество пациента и наличие ясного сознания. Начало респираторной поддержки. Вот вы видите из гайдлайна 2013 года довольно неплохая схема, суть которой заключается в том, что начало респираторной поддержки у пациента с острой сердечной недостаточностью заключается в выявлении типа пациента. Либо этот пациент объемно зависимый, либо это пациент зависим от постнагрузки. Проводится простейшими методами: тест поднятием ног, аппаратные методики, транспульмональная термодилюция, волновой анализ, любые методы. И после того, как лечащий врач определится с категорией пациента, начинается искусственная вентиляция легких, и параметры ее регулярно пересматриваются уже под контролем на фоне стабильной гемодинамики и оксигенации у пациента. Алгоритм проведения респираторной поддержки при острой сердечной недостаточности. Я выбрал довольно внятный алгоритм из гайдлайна 2018 года. Во-первых, проведение респираторной поддержки у пациента требует распределения их на 5 категорий. Либо это сопутствующая сердечной недостаточности хоббл, либо это острый отек, либо кардиогенный шок, либо другие формы, либо изолированное поражение правого желудочка, которое фигурирует в классификации и является особой формой сердечной недостаточности. В зависимости от варианта подбирается вид искусственной вентиляции легких, регулярно пересматриваются параметры, и, как вы видите, пациент периодически, если он получает седацию, проводится стоп-седация, проводятся тесты на перевод на менее инвазивную вентиляцию, либо на кислородотерапию. Высокоскоростная канюля и неинвазивная вентиляция, как правило, являются этапами в отлучении пациентов от классической искусственной вентиляции.
И пациент в итоге реализации этого алгоритма должен быть переведен на дыхание атмосферным воздухом. Перевод на ингаляции увлажненного кислорода спонтанным дыханием в принципе не считается. Неудачное. Что же такое неудачное отлучение от искусственной вентиляции при острой сердечной недостаточности? По данным литературы, это любая респираторная поддержка в любом варианте, потребность в которой возникла в течение 2 суток после отлучения больного от респираторной терапии. К этому не нужно относиться как к неудаче, это всего лишь этап упражнения, которое требует дальнейших действий, и пациент в итоге придет к успеху и задышит сам. Как мы можем предсказать неудачную попытку проведения снятия пациента с ИВЛ, и, может быть, его нужно заинтубировать? Во-первых, это более 35 баллов по шкале САПС, больной старше 40 лет, наличие признаков по берлинскому определению респираторного дистресса, сниженный коэффициент оксигенации либо меньше 175, либо менее 146 по разным данным, тахипноя, которая начинает развиваться с началом неинвазивной вентиляции, нарастание доз вазопрессоров, потребность в почечно-заместительных технологиях и еще вот один пункт – это нарастание дыхательного объема у пациента с неповышающимся коэффициентом оксигенации, менее 200. Как в предыдущем докладе в вопросах обсуждали использование эхокардиографии, на данный момент это считается обязательным средством мониторинга при подготовке пациента к снятию искусственной вентиляции легкой в процессе и контроля в случае неудачи. Как вы видите, подход к использованию эхокардиографии структурирован и состоит из 3 этапов. Эхо должна проводиться обязательно перед переводом для выявления дисфункции, диастолической дисфункции и снижения фракции выброса, и может быть основанием для того, чтобы задержать процесс отлучения пациента от респиратора. Во время спонтанного дыхания проводится и чаще неоднократно эхокардиографическое исследование для того, чтобы вовремя выявить нарастающую диастолическую дисфункцию и вновь вернуться к проведению респираторной терапии у пациента. В случае же неудачи перевода на спонтанное дыхание роль эхокардиографии состоит, во-первых, в диагностике причины, а во-вторых, в оценке в нахождении того момента, когда снова можно будет попытаться перевести пациента на спонтанное дыхание. Значит, в дальнейшем я хочу привести вам наши данные. Мы заинтересовались этой проблемой довольно давно. Данные за 2016-2017 год уже опубликованы. Мы провели анализ поступающих пациентов в нашу кардиореанимацию. Это первая группа больных, пациенты с послеоперационной сердечной недостаточностью, которые проделали осложненный послеоперационный период и потребовали респираторной поддержки. На данном слайде вы видите структуру причин дыхательной недостаточности у этих пациентов. То есть чистая сердечная недостаточность и отек легких, как правило, не являются причиной дыхательной недостаточности у этих пациентов. На первом месте, как вы видите, это ателектазы, как видимые на рентгене, так и обнаруживаемые только при компьютерной томографии, это почти 40%. То есть это больные, поступающие из операционной. Около 40% у пациентов с дыхательной недостаточностью это ателектазы. Во-вторых, это дыхательная недостаточность вторичная по отношению к церебральной недостаточности. На третьем месте обострение хронической обструктивной болезни легких, которой страдали пациенты исходно. Ну и дальше пневмоторакс, пневмония и повреждение диафрагмального нерва в небольшом проценте случаев. Общая летальность составила около 10%, и мы обнаружили, что летальность у пациентов, которым искусственное кровообращение проводилось более чем на протяжении 90 минут, практически в 2 раза выше, чем у тех, кто получал искусственное кровообращение до 90 минут. И она совпадала с летальностью при неосложненном послеоперационном периоде. Структура респираторной поддержки у этих больных была следующей.
в основном они получали традиционную кислородотерапию и высокопоточную назальную канюлю. Суммарно эти методики заняли 70%. 9% пациентов были переведены на ИВЛ, и неинвазивная ИВЛ использовалась у 21%. Это данные за 2 года. 10% пациентов были трахеостомированы. Дыхательная недостаточность у пациентов с острым коронарным синдромом. Это тяжелые кардиологические пациенты, которые поступали в отделение с клиникой кардиогенного шока, с установленным внутриартальным баллоном, и которые имели те или иные признаки дыхательной дисфункции. Как видите, здесь причины дыхательной недостаточности совершенно другие. На первом месте с частотой примерно 28% это отек легких интерстициальный на фоне ОСН 1,3 по Килли. На втором месте это пневмония либо обострение хоббл и альвеолярный отек легких на фоне ОСН 4 в 13% случаев. Дыхательная недостаточность на фоне НМК также здесь присутствует, но составила около 4%. Летальность в этой группе пациентов была выше и составила 15,1%. Была другой и структура респираторной поддержки у пациентов с острым коронарным синдромом. Как вы видите, в основном дело обходилось традиционной кислородной терапией увлажненным кислородом. В меньшем проценте случаев использовалась традиционная искусственная вентиляция, назальная канюля и неинвазивная искусственная вентиляция. В заключение хотелось бы собрать все воедино. Дыхательная недостаточность, выраженная в той или иной степени, всегда сопутствует острой сердечной недостаточности. 42% случаев неудачного отлучения от искусственной вентиляции может быть обусловлено сердечной недостаточностью, явно либо скрыто имеющей место у пациента. Причины дыхательной недостаточности у этих двух групп пациентов различны. Имеет различие и респираторная поддержка у пациентов. Пациенты с послеоперационной дыхательной недостаточностью чаще требуют проведения инвазивных методик, искусственной вентиляции, высокопоточной кислородотерапии, а пациенты с острым коронарным синдромом реже требуют проведения инвазивных методик, и использование эхокардиографии для выявления скрытой дисфункции левого желудочка обязательно должно применяться, так как может явиться препятствием к началу отлучения пациентов от искусственной вентиляции легких. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Сергей Владимирович. Глубоко уважаемые коллеги, пожалуйста, вопросы. У нас есть время. Совсем нет вопросов. Ну что, тогда, если вопросов нет, у меня тоже, в общем, нет докладчика вопросов. Спасибо большое, Сергей Владимирович. Спасибо. Позвольте предоставить слово для лекции и сообщения Максиму Александровичу Бабаеву из Российского научного центра хирургии имени академика Петровского. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые председатели. Я первый раз в Новосибирске, первый раз выступаю на этом съезде. Я хочу поблагодарить организаторов за приглашение выступить. Я хочу поблагодарить Владимира Владимировича лично за то, что он меня поставил как реаниматолога заключать эту секцию, потому что, как я ему уже сейчас в кулуарах сказал, мне остается только станцевать на сцене, потому что все вопросы, начиная от патогенеза, причин, эволюции, методов респираторной поддержки, сегодня были уже обсуждены, но я попробую предоставить некий взгляд на проблему использования неинвазивной вентиляции легких, так как показать, как это используется в нашем институте, в нашем отделении, потому что начало уже Борис Альбертович положил, он рассказал о интраоперационных моментах, переоперационных причинах возникновения. Я попытаюсь продолжить эту тематику. Итак, как вы все прекрасно знаете, последние 100 лет с момента появления искусственной вентиляции легких как одного из методов поддержки системы дыхания, эта методика претерпевала, ну, наверное, как и любая методика, некое волнообразное такое течение в
синусоида был большой-большой пик развития разных методов использования. Человечество шло по пути того, чтобы усложнить аппараты, потом, наоборот, упростить аппараты. Теперь следующая тенденция идет придать аппаратам статус каких-то интеллектуальных механизмов, которые позволяют не просто вентилировать пациента, а умно вентилировать пациента, пытаясь сделать аппарат, скажем так, менее повреждающим. Не менее зависимым от доктора, а менее повреждающим. Тем не менее, как показывает наш с вами клинический опыт, как показывают данные научных исследований, к сожалению, пока нет четких результатов, что эти методики позволяют избежать всех тех осложнений, которые связаны с применением искусственной вентиляции легких. Поэтому вполне логично, что неинвазивная вентиляция легких, которая имела свой также путь развития, она занимает все больше и большее место в отделениях реанимации и интенсивной терапии, в отделениях и анестезиологии частично. И, скорее всего, один из вопросов, который я задам в конце лекции, вернее, не задал вам в аудитории, а скажу о том, что он стоит перед нами, и нам его с вами придется решать, это не о том, нужна ли искусственная вентиляция легких, не о том, что лучше, искусственная вентиляция или неинвазивная вентиляция, или вообще экстракорпоральная поддержка оксигенации. Давайте мы постараемся на какое-то время забыть слово «что лучше». Мы перестанем обсуждать статьи, которые показывают сравнение. Мы будем говорить о том, что нужно больному в данный момент времени. Наверное, такая идеология должна нам с вами помочь прийти к той цели, которая всегда перед нами стоит. А перед нами стоит одна – это помочь пациенту в его осложнениях. Что мы с вами хотим? Мы хотим, естественно, избежать интубации, мы хотим избежать искусственной вентиляции легких. Мы понимаем, что нам лучше общаться с пациентом хотя бы для того, чтобы адекватно понимать те проблемы, которые у него существуют, чтобы адекватно подбирать ту терапию, которую мы с вами должны осуществлять. Нам нужно добиться согласованности между пациентом и медицинским персоналом, тогда эта терапия будет эффективна. Пациент должен адекватно отдыхать, адекватно существовать не в самом лучшем своем мире на территории больницы, а еще хуже в отделении реанимации. Что может дать нам методика неинвазивной вентиляции? Ну, то, что нам, в принципе, нужно, это минимально достижимую оксигенацию. Мы будем говорить об этой цифре 92, о чем сегодня уже говорили не единожды с этой трибуны, что, скорее всего, нам не нужно стремиться к 99 из 100. Это не совсем хорошо, особенно в отделениях реанимации, даже не терапевтических, а в наших с вами отделениях. Нам нужно с вами соблюдать адекватный газообмен каким-либо способом. Нам нужно не допустить максимального схлопывания альвеол, нам не нужно не допустить их перерастяжения, нам нужно, чтобы эти альвеолы были открытыми. Нам нужно соблюдать равновесие между вентиляцией и перфузией. Для этого у нас в арсенале есть достаточно большое на современном этапе количество различных средств, начиная от привычных нам кислородотерапии, масочной вентиляции с различными типами масок. У нас с вами есть теперь в арсенале высокопоточная назальная оксигенация, которая совсем недавно вроде появилась, если я правильно, наверное, скажу. Вот я ее первый раз увидел и покажу пациента лет, наверное, 4-5 на съезде в Казани. Фишер-Пакер привезла эти аппараты, и мы сразу получили аппарат на апробацию, один из аппаратов на апробацию. У нас есть с вами дополнительные методы респираторной терапии, о которых мы почему-то с вами забываем. Это и кинетическую терапию, это
и физиотерапию, это пронпозиция, это комбинация различных методик. Это различные вибрационные методики, которые в комплексе всей этой респираторной терапии помогают сделать нам две вещи. Это принять решение об отлучении больного от вентилятора. Или знать заведомо, что мы этого пациента не будем интубировать, потому что у нас есть за спиной некий багаж возможностей, которые мы будем использовать. Плюс в любой ситуации мы понимаем, что эти методики имеют свой баланс, вернее, свой резерв, за который переступать, свою границу, за которую переступать нам не следует, потому что последующая искусственная вентиляция легких для нас уже будет не замещающей терапии, а просто спасительной. Итак, кроме того, что нам есть чем помочь пациенту, мы с вами обладаем неким опытом, который выливается в определенные цифровые значения, которые помогают нам с вами принять решение. Я позволил себе модифицировать всем известную вот эту таблицу по ОРДС. Я вставил сюда еще значения по гиперкапнической дыхательной недостаточности. И получился, в общем, некий алгоритм для принятия решений. Алгоритм у нас есть, возможности есть, инструменты есть. Но, как показывает клинический опыт, который уже основывается на фактических данных, мы можем с вами принимать решения уже от зависимости от тяжести больного, от стадии заболевания, от времени наступления острой дыхательной недостаточности. И мы должны понимать, что при разных состояниях неинвазивная вентиляция легких будет давать разные эффекты. Это все было бы очень хорошо. Есть таблица, есть средства, пожалуйста, используйте. Но, к сожалению, мы всегда с вами, даже обладая вот таким огромным багажом возможностей, забываем о другом. Это о гетерогенности. Гетерогенности причин развития, гетерогенности самих легких и гетерогенности пациентов в целом. Поэтому основная мысль, которую я хотел бы провести в этом сообщении, я уже ее сообщил, но ее можно было бы сформулировать, наверное, таким образом. Нам всегда нужно вычленять группу пациентов, в которой определенный используемый метод будет обладать максимальным эффектом в данный момент времени. Тогда мы можем ожидать какого-то более-менее хорошего результата. Итак, кислородотерапия. Давно известная методика со своей эволюцией развития, с разными формами применения. Сейчас всем известная красивая картинка различных форм масок. Каждая маска обладает своими плюсами и минусами. Каждый день мы с вами ее используем. Единственное, опять вернусь к той вещи, о которой сегодня говорилось, это дизоксия. Почему это плохо, Игорь Александрович уже сказал, и почему это особенно плохо у пациентов, находящихся в критическом состоянии или хотя бы просто с системным воспалительным ответом, сегодня уже говорилось. Я слышу этот вопрос, последние, наверное, 5-6 лет. На каждом съезде, в каждой лекции по дыхательной недостаточности эта тема поднимается. Тем не менее, когда встречаешься где-то в больнице, вызывают на консультацию, всегда видишь стандартную вещь. Полная фракция кислорода в ингаляторе. У всех пациентов без разбора кислородная маска с вывернутым вверх ротанитором. Сатурация 99-100 по пульсоксиметру. На вопрос, а зачем? Так принято. Мне кажется, что вот от так принято нужно, наверное, уходить. Хорошо это или плохо. Высокопоточная назальная оксигенация.
Когда методика создавалась и когда мы, естественно, начинали ей пользоваться, вполне соответственно возникал вопрос, чего мы хотим добиться. Само название говорило за себя, мы хотели добиться значительного потока кислорода, чтобы получить лучшую сатурацию, улучшить парциальное давление кислорода. Тем не менее, основные эффекты, как показывает опыт ее применения, заключаются в увеличении дыхательного объема, в вытеснении СО2, в создании некого положительного давления, в уменьшении работы дыхания. Сегодня уже упоминалось о длительном ее применении. В качестве такого клинического примера могу сказать, что у нас сейчас находится на высокопоточной масочной вентиляции пациент уже, наверное, больше 3 недель, если не больше 4, после большой операции на аорте с парезом диафрагмы. У него нет никаких изменений парциального давления кислорода и не было изначально. При отключении высокопоточной вентиляции СО2 становится 88-90, при применении методики 65-70. Вот такая ситуация. Работает метод? Да, работает. Он показан этому больному? Показан. Ему комфортнее, чем на обычной неинвазивной вентиляции, потому что он общается, он кушает. Да, комфортнее. Что надо сказать? Да, мы будем пользоваться этим методом у данного пациента в данный момент времени. Вот как раз больной, первый наш клинический опыт. Результаты сами за себя говорят. И, конечно, эта методика в нашем отделении приживается. Много вопросов. Что лучше, неинвазивная вентиляция или высокопоточная назальная оксигенация? Какие маски лучше, как они конкурируют? Тем не менее, по сравнению с маской Вентури, применение высокопоточной назальной оксигенации не уменьшает частоту послеоперационной гипоксемии, не ограничивает возникновение послеоперационных легочных осложнений, не облегчает отдышку. Но данные свидетельствуют о том, о чем мы с вами уже говорили, что основной эффект опосредуется вымыванием СО2. Еще одна тема. Один из гайдлайнов, вернее, больших анализов, посвященных сравнительному анализу использованию стандартной, привычной для нас неинвазивной масочной вентиляции, высокопоточной оксигенации, констатирует, что высокопоточная назальная оксигенация, опять же, не снижает летальность от острой гипоксемической дыхательной недостаточности, но может снизить потребность в интубации и не приносит вред. Хорошо? Да, хорошо. Метод работает? Работает. Что касается предварительной оксигенации. Очень много исследований, очень много работ, но выводы соответствующие, вы видите их на экране, да, не приводят к снижению возникновения побочных эффектов, связанных с интубацией, да, может быть использовано. 3 дня назад вышел большой метаанализ, по-моему, 7 РКИ. Я его даже не стал сюда включать, потому что выводы абсолютно соответствующие. Высокопоточная назальная оксигенация имеет, так сказать, возможность существовать в качестве метода при интубации, не приносит вреда, но нет большой разницы между применением неинвазивной вентиляции, стандартной, и высокопоточной. Сама по себе неинвазивная вентиляция, вы прекрасно помните этапы ее развития с положительным, с отрицательным давлением. На настоящий момент мы с вами пользуемся стандартной методикой, или СИПАП, или БИПАП. Отличия я в этой аудитории, наверное, не буду перечислять. Что дает эта методика пациенту? Снижает дискомфорт, позволяет нормально питаться и общаться, но это под вопросом зависит от маски, от степени поддержки, от, так сказать, согласованности между пациентом и
данным видом терапии. Ну, для нас понятно, что неинвазивная масочная вентиляция – это палочка-выручалочка у тяжелых пациентов. Это зачастую попытка соблюдать ту концепцию тренировок самостоятельного дыхания, попыток ранней экстубации, ну, конечно, выведение пациентов на самообеспечение. Мне очень нравится вот эта французская работа, в которой был показан анализ развития, скажем так, методики развития применения при различных патологических процессах неинвазивной масочной вентиляции в франкоговорящих странах. Если мы сейчас посмотрим и проведем подобный анализ, я думаю, что мы получим совершенно подобную картину. Это очень частое прогрессирующее использование при кардиогенном отеке легких, причем не на уровне отделения реанимации стационаров, а чаще и чаще в машине скорой помощи или на месте. Это использование после экстубации пациентов. И вот этот постулат мы будем обсуждать отдельно. Это отрицательные результаты и практически отказ от использования неинвазивной вентиляции при диагностировании острой дыхательной недостаточности de novo. Тренды по годам превалирования неинвазивной вентиляции перед инвазивной вентиляцией, при использовании неинвазивной вентиляции при отсутствии и при наличии пневмонии. Что рекомендуется при обострении хронической обструктивной болезни легких? Эта методика улучшает, сегодня об этом уже говорилось, улучшает газообмен путем поддержки альвеолярной вентиляции, стабилизирует вентиляционно-перфузионные отношения, проводит разгрузку дыхательных мышц. Нужно соблюдать определенные правила, я не буду зачитывать их. Я думаю, вы все их прекрасно знаете. Единственное противопоказание, о котором мы зачастую забываем, это гиперкапния без ацидоза. И, естественно, мы должны стремиться к отсутствию аутопипа для того, чтобы методика была крайне эффективна. Кардиогенный отек легких. Вот один из пациентов. Рекомендовано в более чем 30 исследованиях, думаю, что даже больше. Об этом предыдущий докладчик говорил, про снижение смертности, частоты интубации, уменьшение выраженности диспноя. Далее. Как неинвазивная вентиляция как компонент отлучения. Да, это работает. У пациентов с высоким риском развития после экстубации можно привести к снижению риска повторной интубации, но не влияет на частоту повторных интубаций. У пациентов с постэкстубационной тяжелой дыхательной недостаточностью использование может быть повторное вредным, учитывая отсроченный риск реинтубации. Вообще вот эта грань риска реинтубации или задержки интубации является краеугольным камнем для использования неинвазивной вентиляции. Вот одна из пациенток после больших операций на аорте, существуют отдельные статьи по использованию неинвазивной вентиляции после этих методик. В чем весь самый интерес? Что один вывод, который делает эта работа. Если мы принимаем решение пациента на грани ФОВа все-таки инстубировать, даже в качестве пробной экстубации, мы должны обязательно начать сразу неинвазивную поддержку дыхания. Мы не должны давать пациенту какой-то отсроченный период без этой поддержки в качестве проверки или какой-то задержки. Вот тогда мы получаем с вами отрицательные результаты, мы получаем утяжеление состояния больного, мы получаем увеличение частоты реинтубации. Я хотел бы напомнить, что мы были в нашей клинике одни из первых, кто
занялся, заинтересовался этой методикой, поэтому этот интерес до сих пор продолжается. Мы не должны забывать о том, что существуют отдельные протоколы при использовании неинвазивной маточной вентиляции у пациентов с определенными диагнозами. Это ожирение, сонное апноэ. Также это целый комплекс, казалось бы, не связанный с кардиохирургическим стационарным заболеванием. Тем не менее, вы всегда найдете ответ, зная результаты этих исследований для своих пациентов, потому что они очень согласуются зачастую с теми больными, которые попадают к нам с сопутствующей какой-то коморбидной патологией. Почему вредно и почему не рекомендовано использование неинвазивной вентиляции у пациентов с де-ново возникшей острой дыхательной недостаточностью? Вот вы посмотрите, причины, в принципе, все те же. Мы теряем время, мы можем допустить ошибку, мы можем, скажем так, своим некоторым гусарством привести к отрицательному результату. И использование этой методики может сглаживать клиническое состояние, мы можем просмотреть ухудшение у этого больного. Итак, основные критерии неэффективности. Вот мне казалось бы, что не надо бы вообще разговаривать о том, когда эти методики могут использоваться. Да могут они использоваться практически у всех пациентов, которых можно хотя бы какое-то время не вентилировать. Но мы должны четко знать, когда нельзя использовать эти методы. Это угнетение сознания и делирий, это непереносимость процедуры вследствие дискомфорта и боли, потому что вы никогда не уговорите пациента о том, что ему эта маска очень идет и с ней будет очень хорошо. Он не будет согласованно работать с аппаратом, не будет получать полноценный эффект. Это пациенты с низким коэффициентом ПФ, это пациенты декомпенсированные с тяжелым ацидозом, с прогрессированием полиорганной недостаточности, с нестабильной гемодинамикой. На данный момент существуют уже шкальные оценки, по которым вы можете просчитать эффективность своих действий и принять решение, стоит ли вам продолжать неинвазивную вентиляцию или стоит все-таки перевести больного на повторный ИВЛ. Какие основные проблемы? Это основная асинхрония, дискомфорт, страх, мацерация кожи. Я не стал вам показывать ужасающие картинки, которые иногда приходится видеть наяву. Это всегда существующая утечка. Это проблема с увлажнением, без которого нельзя обсуждать эту методику. Вот это, я бы это включил в неэффективность. Нельзя обсуждать. И эффективность энтерального питания. Существует работа, вышедшая в 2019 году, которая обсуждает проблемы энтерального питания при применении различных методов неинвазивной поддержки дыхания. И вот тот вопрос, который задает автор одной из больших статей. Стоит ли в связи со синхронностью, которую мы наблюдаем при неинвазивной вентиляции легких, применять у пациентов с тяжелым ОРДС эту методику, а попытки, как вы знаете, эти существуют. И на арену выходит новая конкуренция, неинвазивная вентиляция и ЭКМО. Правомочно? Не могу вам со стопроцентной точностью ответить на этот вопрос, но, наверное, если вопрос уже задан, то стоит его обсуждать. Итак, несколько слов. Кроме неинвазивной вентиляции у нас есть ингаляционная терапия, которую мы должны обязательно использовать. Есть свои нюансы. Это значительно лучшие результаты при использовании с вибрационными небулайзерами. Доказанные исследования. Это побуждающая спирометрия. Игорь Александрович сегодня о ней уже говорил. У нее множество положительных эффектов. Это кинетическая терапия, prone position, которая, опять же, может использоваться в комбинации с другими методиками. Это различные методы виброакустического массажа. Вот один из новых аппаратов, который вы видите, достаточно хорошо работает. Так, это предыдущий вариант подобной методики. Казалось бы, очень простая вещь, но я вам покажу сейчас следующий слайд.
Конечно, это не только вибромассаж сделал, это комбинация всей терапии, но результаты говорят сами за себя. И заключая, как, наверное, модно сейчас говорить, но мне кажется, что по отношению к той проблеме, которую мы сегодня обсуждаем, это не дань моды, а некий принцип. Мы должны использовать эти методы последовательно, выбирая один за одним, персонализированно по отношению к больному, и тогда мы с вами можем получить хоть какой-то эффект. Вот использование подобных комбинаций и такой стратегии лечения позволили за эту пятилетнюю статистику наших результатов, статья опубликована в последнем журнале «Хирургия», вы видите 3,5% это частота острой дыхательной недостаточности, которая выбиралась вот по этим принципам. Практически цифры эти не менялись в течение 5 лет. Каковы причины и каковы последствия? Ну, конечно, у РДС практически 27%, с средней 22% летальностью. Не такие плохие результаты. Вы видите, что гиповентиляция, ателектаза и нарушение дыхания у пациентов с неврологической симптоматикой и гиперактивным делирием с длительной вентиляцией – это одна из групп пациентов, которые чаще всего бывают повторно интубированы. Это зачастую о них мы сегодня с вами говорили. Сегодня мы говорили об обострении хронической обструктивной болезни легких и бронхиальной астмы. Нам удалось с помощью всего этого комплекса достичь вот таких результатов. И дальше. Куда развиваться? Я думаю, что время покажет, появятся новые методы, появятся новые исследования, которые позволят нам более тщательно подходить к отбору той группы пациентов, для которых эти методики будут эффективны. И вообще я хочу закончить вот этой замечательной цитатой, что неинвазивную респираторную поддержку следует рассматривать как рациональное искусство, а клиницист должен выбирать в каждом конкретном случае лучшие ингредиенты для применения конкретных протоколов в собственных учреждениях. Но самая лучшая и безопасная респираторная поддержка, я думаю, что вся аудитория со мной согласится. У вас в Новосибирске прекрасная погода. Я предлагаю всей аудитории переместиться на улицу и получить хорошую респираторную терапию. Спасибо. Большое спасибо, Максим Александрович. Вы так, предложение ваше несколько входит в клинч с продолжающейся программой. А что мне оставалось делать после всего этого? Спасибо большое. Пожалуйста, коллеги, вопросы к Максиму Александровичу. Пока вы думаете, я позволю себе два вопроса. Максим Александрович, а у вас критерии дыхательной недостаточности вот в этой статье только индекс PF. А все-таки известно, что чаще-то бывает гиперкапническая. Гиперкапническую вы не включали, дыхательную недостаточность? Нет. Эта статья задумалась как часть цикла работ. Это большой анализ был проведен за 5 лет. Поэтому мы решили по этапам. Иначе она получалась очень громоздкая, потому что в самой статье анализируются причины еще по операциям. Ну, вообще гиперкапническую вы планируете учитывать? Конечно. Но там же есть результаты по переинтубациям, конечно. Ну, естественно. Да, конечно. Спасибо. Коллеги, пожалуйста, еще вопросы. Еще есть один очень такой интересный вопрос, раз вы касаетесь вопросов неинвазивной масочной вентиляции при делирии. Ваша тактика седации в этой клинической ситуации? Используете или... Я думаю, что, Александр, вы прекрасно знаете ответ на этот вопрос. Я для аудитории. Да, мы используем дексаметамидин. Работ очень много, и наших, и российских работ, и есть заключение ФАР, поэтому очень активно используем. Результаты прекрасные. И поэтому я совершенно не отрекаюсь от своих слов, что если у вас пациент в гиперактивном делирии, не надо использовать масочную вентиляцию, но до того момента, пока вы не привели его в некий синхронный с аппаратом статус, назовем это так. Спасибо большое. Коллеги, вопросы? Спасибо большое, Максим Александрович, отпускаем.
У нас 10 минут для дискуссии. Да, у нас до 16:20. Пожалуйста, коллеги, есть ли желающие выступить? Тогда... Александр Львович, слушай, я могу кое-что, у меня есть интересный комментарий. Комментарии? К прозвучавшим докладам. Ну, уважаемые коллеги, поскольку, так сказать, на правах сопредседателя надо, наверное, заключать. На самом деле Баршар сказал, что искусственная вентиляция легких – это жизнеспасаемая процедура, но лучшая вентиляция – это отсутствие вентиляции и инвазивной. И сегодняшние доклады, сегодняшние сообщения практически подтвердили это. Дальше, это первое. Второе, на мой взгляд, вопрос о персонифицированной терапии, интенсивной терапии, и в том числе и вентиляции, он достаточно актуален. И, видимо, гайдлайн гайдлайном, но пациент пациентом. Обратите внимание, вот вспомните гайдлайн руководства Сепсис-3. Там в отношении вентиляции, раздел вентиляции, там сказано доказательства высокого ПИП по сравнению с низким. И все, цифры не указаны. Дальше, в отношении дыхательного объема, лучше 6 мл на килограмм, чем 12. А где 6,5, 7, 8, 9, 10 и так далее. То есть о чем это говорит? Это говорит о том, что доказательная медицина, видимо, испытывает трудности. Да, согласен. И еще одна вещь. Вот в отношении предикторов, в отношении предсказания развития респираторных осложнений после плановых операций. Я хотел спросить Бориса Альбертовича. Значит, я просто сейчас уже не спрашиваю, я просто скажу. Есть такое исследование Лас-Вегас, вы его знаете прекрасно. И есть работы Мазои и коллег, и есть европейский метаанализ, где, по сути дела, сделана шкала риска послеоперационной дыхательной недостаточности. Мы достаточно широко пользуемся. Возможно, использование данной шкалы, где градирован, там хороший рок-анализ проведен и так далее, где градирована степень тяжести риска послеоперационной дыхательной недостаточности, даст нам возможность пациентов после плановых операций вести, стратегически и тактически подойти к проблеме к дезинтубации и к проблеме респираторной поддержки после плановых операций. Спасибо. Спасибо. Если позволите, Александр Ильич, я еще пару комментариев хотел дать. Я слушая Бориса Альбертовича, сегодняшний выступаю, особенно Бориса Альбертовича, когда я слушал, все время звучала речь у больных с высоким риском. И сейчас об этом сказал Александр Львович. Но, коллеги, шкалы шкалами, все замечательно, но самое главное – это настрой врачей. Потому что в том же исследовании Лас-Вегас показана парадоксальная вещь. Информированность врачей о высоком риске легочных осложнений у больных, в группах больных с высоким и низким риском, не сказалось на выборе режимов искусственной вентиляции легких. Вот, это первое. Сейчас там есть. И вторая вещь, которую я хотел сказать, прежде чем представить слово коллеги, там есть, у нас появился желающий выступить, это очень приятно. К вопросу о персонификации медицины, мобилизации альвеол. Вы знаете, что прием мобилизации альвеол, выполняемый в достаточно щадящем режиме у кардиохирургических больных, которых еще нет повреждений легких, а мы хотим всего лишь расправить микроатоликтазы, это, в общем, вариант на самом деле индивидуализированной, персонифицированной искусственной вентиляции легких, потому что он позволяет совершенно четко понять, какой уровень ПДКВ оптимален для данного больного. Вот мы, проводя свое исследование, четко совершенно поняли, что не 5, не 10, а он разный. Разным больным нужен разный ПДКВ. У большинства, да, это 6-8, но есть больные, которым нужно 10, а есть больные, которым хорошо на 4. И вот любая попытка им навязать 5-6, так сказать, рекомендуемые протоколами, она приводит к ухудшению. Вот. Мобилизация альвеол, точка закрытия, нижняя точка перегиба, точка закрытия легких, плюс 2 см водного столба, и вот вам индивидуализированный ПИП, который для этого больного будет оптимален и, собственно, даст вам возможность избежать многих проблем. Пожалуйста, коллега, желающий выступить? Пожалуйста. Руку поднимал. Ну все, вы ответили на его вопрос. Ну, наверное, поблагодарим всех участников
всех докладчиков и оставшихся присутствующих в зале коллег за участие. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо, Александр Львович. Уважаемые председатели, давайте секцию, наверное, начинать будем. Глубоко уважаемые коллеги, продолжаем работу нашей конференции. И сейчас очень интересная секция, я с удовольствием являюсь ее модератором. Остро актуальная проблема. Эпидуральная анестезия в кардиохирургии. И я с удовольствием представляю слово первому докладчику, профессору Михаилу Юрьевичу Кирову, который выступает за эпидуральную анестезию. Сразу хочу сказать, что в результате этой секции мы проведем опрос в зале и узнаем мнение аудитории. Будет интересно. Я пока против. Пока, я думаю, что еще докладчики собираются с мыслями. У меня вопрос к тем, кто остался в аудитории. Поднимите, пожалуйста, руки, кто использует время от времени эпидуральную анестезию в кардиохирургии. Ну, примерно 30, может быть, 30-40% аудитории. Достаточно интересно. Ну, наверное, тоже за и против это игры разума, да, потому что, как и любая другая методика, у кого-то она может быть использована, а у кого-то нет, но мы постараемся с Александром Ильичем поиграть как раз в сторонников и противников, хотя я не являюсь сторонником эпидуральной во всех случаях кардиохирургических больных, но я постараюсь акцентировать внимание именно как раз на, в первую очередь, преимуществах этой методики в настоящий момент. Безусловно, любая кардиохирургическая операция – это сочетание тех проблем, с которыми приходится сталкиваться анестезиологу-реаниматологу: боль, дыхательная недостаточность, нестабильность гемодинамики, тромботические осложнения. Наши пациенты относятся к группе высокого риска, артериальная гипертензия у многих больных. Поэтому и соответствующие методики анестезии, мониторинга, анальгезии, интенсивной терапии, они должны быть направлены на профилактику и лечение этих проблем.
Ну и, конечно же, боль и кардиохирургия – это вещи две взаимосвязанные. Большой обзор в журнале «Регионарной анестезии и боли» 2 года назад очень неплохо, на мой взгляд, в том числе с иллюстративной точки зрения, показывает те проблемы, в результате которых возникает болевой синдром у наших кардиохирургических больных. Это и повреждение плечевого сплетения при активном использовании ретрактора и отведении руки, это травматичное выделение внутренней грудной артерии, это переломы ребер у некоторых пациентов при очень активном использовании ретрактора, у больных с ригидной грудной клеткой, повреждение межреберных нервов. Это не только в литературе, это данные КТ одного из наших пациентов. Пациент с хронической обструктивной болезнью легких, крупный мужчина с ригидной грудной клеткой, у которых молодой кардиохирург ретрактором умудрился сломать ни много ни мало 5 ребер. Он 2 месяца лечился в отделении реанимации, после этого поправился в итоге, но было очень много проблем, которые пришлось, в общем-то, всем вместе разрешать. Это целый ряд проблем, связанных с, я уже говорил, с ретракцией грудины, с травматичной, в том числе вплоть до ишемических изменений в ней. Это проблема болевого синдрома после операции, связанная с проволочными швами. Вокруг них тоже может быть воспаление, и болевой синдром как раз из-за швов может быть, из-за гиперчувствительности, из-за изменений в грудинно-реберных сочленениях и нарушение питания грудины. Почему довольно сдержанно многие хирурги относятся к забору 2 внутренних грудных артерий, особенно у пациентов на фоне скобл, на фоне сахарного диабета, нестабильность грудины. И нужно помнить, что если у пациента боль в области раны, это может быть связано и с хирургической инфекцией, и с стернальной инфекцией. Это тоже около 2% больных. Эти моменты, они суммированы как раз в данной табличке. Да, мы видим, что их можно разделить со стороны операции, проблемы со стороны больного. И, конечно же, болевой синдром более выражен, особенно на фоне экстренной операции, на фоне присутствующего болевого синдрома у этого больного. Я уже говорил, при операции с искусственным кровообращением несколько больше болевой синдром. И, безусловно, при выделении внутренней грудной артерии также болевой синдром отчасти обусловлен этим. Со стороны больного, да, то есть у женщин более выраженный болевой синдром, у пациентов с исходным депрессивным состоянием. Мнения в отношении возраста разнятся. С одной стороны, с возрастом болевой синдром вроде бы как меньше, да, но есть работы, которые говорят о том, что боль больше, в том числе в кардиохирургических ситуациях, бывает у пожилых больных несколько чаще. Сердечная недостаточность, хроническая боль, большая окружность грудной клетки, низкий социально-экономический статус. Многие пациенты, скажем так, с не очень хорошим образованием, они иногда просто стесняются лишний раз заявить о боли, лежать терпят. Профессора не будут об этом молчать, они сразу скажут: мне болит, дайте мне ксифокам или парацетамол, или я хочу еще дозу фентанила. Вот они в этом плане гораздо более требовательны, а вот люди с низким социально-экономическим статусом, здесь больше проблем и ряд эндокринных проблем. Безусловно, рекомендации по лечению болевого синдрома, они достаточно мультидисциплинарны, касаются целой группы больных самых различных, в том числе и хирургических. Последний раз апгрейд этих рекомендаций был в 2018 году, но про кардиохирургических пациентов в версии 2018 года практически ничего не сказано. В 2013 году было две позиции, в 2018 год вообще про кардиохирургических пациентов умолчал. И если мы посмотрим все-таки на специализированные обзоры, посвященные анальгезии в кардиохирургии, то мы увидим, что, как и в других областях хирургии, это мультимодальный подход: опиоиды, морфин, фентанил, трамадол, парацетамол внутривенно, затем переход на пероральные формы. К нестероидным противовоспалительным препаратам все более сдержанное отношение, поскольку наши пациенты в основном возрастные, а после 65 лет как раз и повышается резко опасность коагулопатии, дисфункции почек, ульцерогенные эффекты и прочие моменты. Про нифопам появляются доклады, он стал возникать в том числе и в последних рекомендациях, хотя тоже у него есть свои как за, так и против. Адъювантная терапия, микродозы кетамина до кожного разреза, дексмедитамидин, про который уже говорили в небольших дозах интраоперационно, габапентин при хроническом болевом синдроме и прегабалин, карбамазепин, то есть различные адъюванты, есть ряд работ, посвященных использованию этих препаратов в тех или иных дозах. И, наконец, одна из методик, про которую мы сегодня и будем говорить, это высокая грудная эпидуральная анестезия с использованием различных местных анестетиков в сочетании с фентанилом и морфином. Больше всего работ в настоящий момент бупивакаин, ропивакаин, если говорить о местных анестетиках.
Это высокая грудная анестезия, то есть именно на уровне 2-4, 3-4 иногда не захватывает еремную вырезку, поэтому 2-4 чаще все-таки мы видим в текущих рекомендациях и в большинстве работ. И, собственно, сама по себе эпидуральная анестезия, кроме обезболивания, она может еще улучшать коронарный кровоток, как было показано в более ранних работах. И в работах, проведенных еще в конце 20 века, было показано, что эпидуральная анестезия может способствовать уменьшению процента оглушенного миокарда после кардиохирургических вмешательств. И метаанализы тех лет показывают, в общем-то, те же тренды, которые во многом сохранились и до сих пор. На фоне эпидуральной анестезии снижается в 2 раза риск мерцательной аритмии, риск легочных инфекций в 2 раза снижается, но несколько может повышаться риск кровотечений отчасти. Тем не менее, плюсы несколько перевешивают. И еще в достаточно давних работах было показано, что эпидуральная анестезия может способствовать улучшению сократительной способности левого желудочка, опять-таки, если использовать корректные дозы местных анестетиков, может способствовать уменьшению повреждения миокарда и даже может способствовать снижению летальности. Ну и кроме уменьшения выраженности болевого синдрома, эпидуральная анестезия позволяет уменьшить дозы наркотических анальгетиков, скорее экстубировать такого пациента, способствовать так называемому фаст-траку, да, ранней активизации и меньше стресс, меньше депрессия после операции. То есть вот получается по данным ряда работ она на пару часов может снижать время до экстубации у кардиохирургических больных. Однако с начала 2000-х прошло время, да, и мы видим, что сейчас за 15 лет и в мире, и у нас в России очень сильно поменялась картина больных. Если 15 лет назад это был мужчина средний 50-60 лет, то сейчас это пожилой пациент за 70 зачастую с кучей сопутствующей патологии, уже стентированные пациенты, пациенты на клопидогреле, на аспирине, пациенты, ряд из которых как раз требуют гиперинизации полной и проведения искусственного кровообращения, которое само по себе может повышать риск эпидуральной гематомы. Поэтому на сегодняшний момент мы видим основные тренды — это использование эпидуральной анестезии в кардиохирургии только у плановых гемодинамически стабильных пациентов исходно. Важно помнить о том, что эпидуральный катетер должен ставиться и удаляться за час до введения гепарина, минимум час. И если необходима полная гиперинизация, 300 единиц на килограмм, то катетер рекомендуют ставить не утром в день операции, а вечером накануне операции, что тоже иногда требует дополнительных организационных усилий. Но преимущества эпидуральной анестезии в большей мере проявляются как раз при операциях без искусственного кровообращения, когда эпидуральная может дополнительно замедлять ЧСС, что удобнее для хирурга. Опять-таки она улучшает функцию миокарда, и в многих лечебных учреждениях используется, в частности и у нас в том числе, используется меньшая гиперинизация, не 300, а 100 единиц на килограмм, что резко снижает риск эпидуральной гематомы, приводя к тем же цифрам, что в общей популяции. Один случай на практически до 150 тысяч анестезий. Ну и если говорить как раз о анестезии в кардиохирургии, мы видим, что наряду с сбалансированной ингаляционной анестезией, которая чаще всего сейчас применяется, эпидуральная анестезия может быть использована в качестве дополнительного компонента. Хотя действительно был целый ряд работ и о регионарной анестезии эпидуральной в сознании или на спонтанном дыхании. Игорь Александрович уже упоминал про работы черногорских авторов. Если мы посмотрим по фамилиям, это еще и авторы из Македонии и из Турции. Действительно, в целом ряде работ были попытки использования эпидуральной анестезии в кардиохирургии при АКШ на спонтанном дыхании, но мы должны не забывать, что эпидуральная захватывает только грудину, она не захватывает лучевую артерию, если забирают лучевую артерию, не захватывает нижнюю конечность, если забирают аутовену. Поэтому, безусловно, это методика АКШ в сознании с использованием эпидуральной анестезии, которая требует дополнительных доз мидозолама, кетамина и может сопровождаться целым рядом проблем, в том числе проблем дыхательных, связанных с вскрытием плевиальной полости со стороны выделения артерия мамария, и довольно часто требуется перевод на артериальную анестезию, не всегда в плановой ситуации. Поэтому эта методика, эпидуральная анестезия при АКШ в сознании, не получила широкого распространения в клинической практике и, в общем-то, только для гурманов в очень небольшом количестве лечебных учреждений. А вот как компонент, как комбинация вместе с эндотрахеальной анестезией, эпидуральная анестезия имеет очень неплохие предпосылки для использования, у нее хорошие уровни доказательности по применимости и по безопасности. Как правило, эпидуральная используется от 1 до 3 суток. Мы довольно активно переводим этих пациентов в кардиохирургическое отделение, например, на эластомерной помпе. Они потом ходят по хирургическому отделению с эластомерной помпой вместо перфузора.
И мы видим, что при адекватном применении, при адекватной синхронизации введения гепарина и эпидуральной, риск эпидуральной гематомы он не выше, чем вообще в общей популяции, в том числе вне кардиохирургических ситуациях. По эффективности эпидуральная анестезия уровень А доказательности, сокращает время вентиляции, обладает очень хорошей способностью по обезболиванию со снижением ВАШ до 2 баллов у многих пациентов и снижает риск аритмий и дыхательных осложнений в послеоперационном периоде. В нашей практике мы несколько модифицировали тот протокол, который применяли еще около 9 лет назад. Да, он был опубликован и в России, и за рубежом. Чаще всего мы ее используем в сочетании с ропивокаин, фентанил у кардиохирургических пациентов, уровень 2-3. Но когда эпидуральная ставится сразу после венипункции, после начала инфузионной терапии, до индукции в анестезию, но ропивокаин, нагрузочные дозы мы вводим только после интубации трахеи, чтобы избежать сочетания гипотензивного эффекта ропивокаина и того же пропофола, который применяется на индукцию. Поэтому вводим дробно до кожного разреза, до относительно небольших дозировок 6-8 мл 0,75%. Вводим фентанил перед кожным разрезом и перед сведением грудины по кубику в разведении, и после операции используем в составе как раз мультимодальной анестезии в сочетании с парацетамолом в виде постоянной инфузии ропивокаин, фентанил, ориентируясь на выраженность болевого синдрома. Плюс в этой работе мы использовали дополнительно группу с аутоанальгезией, когда пациент может нажать кнопочку помпы для аутоанальгезии перед тем, как сесть, встать, и это приводит к наиболее надежному купированию болевого синдрома. И, собственно, результаты той нашей работы, когда эпидуральная анестезия показала уменьшение артериальной гипертензии и выраженности у таких пациентов, но мы должны помнить, опять-таки, что обладая вазодилатирующим эффектом, может повышаться потребность в инфузионной терапии, по некоторым работам потребность вазопрессоров, хотя потребность в нитроглицерине и фентаниле она резко-резко снижается. И, безусловно, одно из положительных свойств эпидуральной анестезии – это улучшение оксигенации. ПО2, ФиО2 отношение было именно лучше в группе с эпидуральной анестезией. Она позволяла на час раньше, на час быстрее экстубировать таких пациентов, что позволило как раз включить ее в протокол для интенсивной терапии. При АКШ на работающем сердце у нас в настоящий момент, наверное, больше 2000 больных прошло с эпидуральной при АКШ на работающем сердце. И если мы посмотрим на последующие обзоры, метаанализы, Ландони с коллегами, целый ряд других авторов, в целом они показывают, что применение эпидуральной анестезии может снизить хирургический стресс, обеспечивает адекватную анальгезию, улучшает функцию легких и улучшает функцию сердца, снижая риск мерцательной аритмии и уменьшая частоту ишемических осложнений. Собственно говоря, об эпидуральной гематоме, да, мы видим, что риск эпидуральной гематомы он присутствует, но положительные свойства эпидуральной анестезии они перевешивают риски эпидуральной гематомы в большинстве ситуаций. И как показано в одном из также свежих относительно метаанализов, эпидуральная анестезия позволяет спасти одного из 70 пациентов, то есть снижает летальность. Есть небольшая, но достоверная разница по частоте летальных исходов при использовании эпидуральной. Есть и определенные альтернативы. Есть клиники, которые используют спинальную анестезию при АКШ, но это сопряжено, в общем-то, с достаточно филигранным поиском уровня распространения спинальной анестезии. Также это, в общем-то, для гурманов. Есть работа, посвященная парастернальному блоку, инфильтрации местными анестетиками от центра к периферии. Общая тенденция, она касается и кардиохирургии. Когда вводится местный анестетик, различный, да, то есть есть разные схемы перед сведением грудины, это также снижает потребность в наркотических анальгетиках, улучшает оксигенацию, может даже снизить время вентиляции легких. Ну и если мы говорим уже о последних публикациях в области эпидуральной в кардиохирургии, это кохрановский анализ этого года. Мы видим 69 исследований, 4000 пациентов. И в этом кохрановском анализе показано, что эпидуральная анестезия в кардиохирургии может снижать риск инфаркта миокарда, снижает риск депрессии, дыхания, фибрилляции предсердий первые 2 недели после операции, незначительно снижает риск пневмонии, улучшает качество обезболивания первые 3 суток после операции и снижает длительность послеоперационной вентиляции. Она может увеличивать риск артериальной гипотензии и незначительно увеличивать потребность в инотропной вазопрессорной поддержке, не во всех исследованиях, лишь в ряде из них. И нет убедительной разницы по риску эпидуральной гематомы и летальности по сравнению с теми больными, где эпидуральная не используется. В отношении сравнения эпидуральной с периферическими блокадами, парастернальная, внутриплевральная анестезия, инфильтрация раноместными анестетиками пока что недостаточная доказательная база, чтобы сказать за или против в отношении тех или иных методов. Ну и буквально
конспективно по эпидуральной анестезии у детей. Есть такие работы и в России, в том числе. Вот не так давно мне довелось читать работу под руководством Андрея Евгеньевича Баутина, да, в Алмазовском центре по использованию эпидуральной анестезии в детской практике. Я забыл сказать, что эпидуральная анестезия во взрослой практике ПРКШ используется и во многих других российских клиниках, Екатеринбург, Санкт-Петербург, многие другие города. И если мы посмотрим как раз на результаты использования эпидуральной у детей, то здесь доказательная база несколько меньше. Она снижает операционный стресс, снижает потребность в опиоидах, может уменьшить длительность вентиляции, но пока что, в отличие от взрослых, доказательная база недостаточна для рекомендаций по рутинному применению. И, наконец, если мы посмотрим на рекомендации по переоперационной анальгезии в кардиохирургии, это гайдлайны 2018 года, да, Европейский журнал кардиоторакальной хирургии, то мы увидим, что по этим гайдлайнам рекомендована мультимодальная анальгезия с оценкой болевого синдрома, что у нас зачастую, к сожалению, в России есть определенные проблемы с рутинным применением шкалы ВАШ, хотя бы даже простейших методов. Рекомендовано использование галогенизированных анестетиков. Они потенцируют в большей степени действия анальгетиков более надежное купирование болевого синдрома, чем по сравнению с пропофолом. И с учетом преимущества риска может быть рассмотрено использование эпидуральной анестезии. Может быть использованы не только анестетики, но и, соответственно, наркотические анальгетики. В этих гайдлайнах говорится о возможности применения морфина, в частности. И в качестве альтернативы нейроаксиальным методам может быть рассмотрен паравертебральный блок. Да, то есть в этом плане мы видим, что эпидуральная нашла свое место и в последних кохрановских обзорах, и в рекомендациях по ведению кардиоторакальных пациентов. Также в гайдлайнах 2018 года мы видим возможность использования аутоанальгезии, в том числе и с использованием эпидурального обезболивания в послеоперационном периоде. И на настоящий момент продленная парастернальная инфузия не рекомендована в кардиохирургии из-за некоторого повышения риска инфекции. Да, то есть хирурги боятся лишних трубок, да, и, соответственно, есть работы, которые говорят о несколько более высокой частоте инфицирования раны у кардиохирургических пациентов при использовании парастернальной инфузии. Таким образом, мы видим, что эпидуральная анестезия и анальгезия при АКШ на работающем сердце могут способствовать улучшению клинического исхода. Эпидуральная анестезия при вмешательстве с искусственным кровообращением имеет потенциальное преимущество, но требует дальнейших исследований. И, наверное, залог успеха – это понимать, когда у каких пациентов мы можем эту методику использовать и использовать ее правильно. Тогда наши пациенты могут скорее подниматься, начинать ходить, заниматься респираторной терапией, заниматься кинезиотерапией и не испытывать болевого синдрома, и иногда даже читать в отделении реанимации, повышая свой когнитивный уровень. Спасибо за внимание. Ну, я думаю, о недостатках уже расскажет Александр Львович, и потом мы подискутируем. Дорогие друзья, да, дискуссию Михаил Юрьевич, роль председателя взял на себя. Да, дискуссия, я думаю, в конце, так что, Михаил Юрьевич, далеко не уходите. Теперь против эпидуральной анестезии Александр Львович. Уважаемые коллеги, поднимите руку, кто не использует эпидуральную. Михаил Юрьевич, ну это примерно как результаты выборов в Московскую Думу. Но, уважаемые коллеги, после, так сказать, блестящих доказательств того, что надо использовать эпидуральную блокаду в кардиохирургии, я попробую, так сказать, высказать некоторые сомнения. Я ей пользовался. Вот. А преимущества, Михаил Юрьевич рассказал о преимуществах. Давайте посмотрим. Эпидуральную блокаду в кардиохирургии использует 7% опрошенных анестезиологов. К сожалению, данные 2011 года. Это практически весь свет. Более того, значит, в 40% случаев врачи ее накладывают на, катетер ставят накануне операции. 7% опрошенных. Это примерно то же самое, что и здесь. Джованни Ландони скорее за. Значит, риск эпидуральной гематомы 1 на 3500. Дальше. Работа, которая не скорее, а просто против. Анестезиологи 2011 год. 654 пациента. Нет разницы и преимуществ грудной эпидуральной блокады по сравнению с общей анестезией по длительности госпитализации, длительности нахождения в
длительности искусственной вентиляции легких, частоте развития осложнений и так далее. Значительно против наши бразильские коллеги, которые тоже не показали, достаточно большой обзор, которые не показали эффективности нейроаксиальной анестезии, влияние ее на длительность пребывания в стационаре, длительность искусственной вентиляции легких. И более того, они сделали вывод о том, что доказательства или использование нейроаксиальной блокады в кардиохирургии достаточно спорные. Против статья 2016 года. Против почему? Потому что не выявлено существенной разницы в уровне тропонина, частоты развития фибрилляции предсердий между группами общей анестезии плюс эпидуральной анестезии. Уважаемые коллеги, мы четко должны понимать, что общая анестезия – это разные достаточно вещи. Либо это тотальная внутривенная анестезия, либо это анестезия комбинированная или сочетная там, с использованием пропофола и ингаляционных анестетиков, либо это преимущество использования современных ингаляционных анестетиков с центральными аналгетиками. Значит, общая анестезия, современная общая анестезия, о ней сказано, ей присущ термин fast track. Это анестезия, которая предполагает экстубацию на столе, что мы и делаем зачастую. Кохрейновское исследование, о котором говорил Михаил Юрьевич, это исследование 2012 года. Оно было повторено дальше, я покажу 2019 года. Кохрейновское исследование 2012 года показало, что меньший риск нарушения ритма при эпидуральной блокаде, меньший риск респираторных осложнений, но на исходы это не влияло. Как выше, осложнения эпидуральной блокады, высокой эпидуральной блокады, в частности в кардиохирургии. Пункция твердой мозговой оболочки, неудачи катетеризации, артериальная гипотензия, спинальный блок, эпидуральная гематома, различного рода анафилактические реакции и токсическое действие анестетика. Риск развития эпидуральной гематомы. Уважаемые коллеги, мы ходим каждый день в операционную. Да, риск развития эпидуральной гематомы по данным Хеммерлинга и соавторов 1 на 5500, по данным Лондоне 1 на 3500. А если это нам с вами прилетит, не дай бог? Мы отмажемся в современных условиях при вот этой травле и при бесконечных делах врачей? Это риторический вопрос. Эпидуральная гематома при нарушении гемостаза. Посмотрите, пожалуйста. Риск эпидуральной гематомы при нарушении гемостаза, что, Михаил Юрьевич об этом говорил, что нередко у пациентов кардиохирургического профиля, пациентов с ишемической болезнью сердца и так далее, 1 на 315 катетеризаций. И кроме всего прочего, речь идет о неудачных попытках катетеризации. Что же говорят руководства? Под редакцией Бунатяна, Трекова и Еременко они цитируют Лондони и говорят о риске гематомы 1 на 3,5. Хенсли говорит о недостатках эпидуральной блокады, технических, анафилактических и в том числе эпидуральной гематомы. Что говорит руководство Айпенхеда? В качестве альтернативы можно установить, однако риск эпидуральной гематомы достаточно высок. Единственное, руководство Миллера говорит о том, что грудную эпидуральную блокаду, преимущество ее при мидкап. Да, действительно, это малоинвазивный КЭБИ, малоинвазивное шунтирование, при которой действительно преимущество эпидуральной гематомы, преимущество эпидуральной блокады достаточно высоки. И, наконец, 5-е издание Хенсли. Многолетнее успешное использование эпидуральной анестезии в сосудистой хирургии нельзя экстраполировать на кардиохирургию. Приводится почему. Почему нельзя? Значит, на самом деле в результат кардиохирургического вмешательства, и вот эта вещь очень важная, она практически звучала сегодня в том или ином контексте во многих выступлениях. Кто-то говорил, а мы с вами можем вообще повлиять
на исходы кардиохирургической операции. Да, мы можем испортить. Но если не руками сделано, если АКШ, маммарокоронарное шунтирование офф-памп идет там 12 часов, так им руки оборвать надо. Вот. Мой учитель, профессор Милослав Станиславович Савичевский, царство ему небесное, говорил: Саша, вот почему, когда я оперирую резекцию, он из старых хирургов, я оперирую резекцию желудка, я могу гарантировать пациенту там выздоровление. Почему, когда я оперирую с искусственным кровообращением, я не могу этого сделать? Но это было сказано лет 20 назад, там, можно говорить, оксигенаторы, те и не се, и так далее. Все. Посмотрите, что пишет Хенсли. Результат кардиохирургического вмешательства часто обусловлен в большей степени обстоятельствами, находящими вне компетенции анестезиолога. Это хирургическая техника, это тра-та-та и та-та-та. Ну и недостатки в кардиохирургии. Основное — это субдуральная гематома. Я уже высказал свое отношение. Уважаемые коллеги, на самом деле это же не афишируется. Ну кто будет рассказывать об эпидуральных гематомах, если она не имела исход в инвалидность пациента? Никто. И это пишут наши зарубежные коллеги. Дальше, гипотензия. Уважаемые коллеги, это десимпатизация. Особенно опасна она у мультифокальных пациентов. А наши пациенты, пациенты с ишемической болезнью сердца, они все мультифокалы. Мы сделаем каротидную эндотерэктомию, пустим его на антикоагулянтах, потом будем делать АКШ или наоборот. Они все мультифокалы. Значит, мы дополнительно, Михаил Юрьевич об этом говорил, мы что, будем переливать коллоиды, которые запрещены, крахмалы запрещены, мы что будем переливать? Альбумин в качестве коллоида, гелофузин для поддержания объема циркулирующей крови и поддержания соответствия между емкостью сосудистого русла, которая рухнула, и объемом циркулирующей крови. Дальше. Мониторинг нужен больше. Увеличение стоимости. Значит, у нас в клинике на 20 тысяч анестезий 25% примерно спинальных анестезий мы делаем. Мы делаем комбинированную при ГПДР, при операциях на печени больших, в сосудистой большой хирургии. Мы все это делаем. Я специально попросил коллег, которые наточены на эпидуральную, посчитайте по времени. Вот когда хорошие руки, когда хороший опыт, посчитайте по времени, сколько надо. Вот все хорошо, все про все. 15 минут. Значит, 15 минут от момента посадил пациента, помазал, 5 минут, может быть, у вас 5 минут. Значит, дальше. Увеличение стоимости операции, длительность стояния катетера. Вот это один из таких важных вопросов, организационных вопросов. Я, так сказать, вернусь к этому. Переводить с катетером, не в каждой клинике это возможно. Значит, нарушение в системе гемостаза, препятствующее установке эпидурального катетера, я не буду это зачитывать, это руководство, это можно, так сказать, везде взять. Здесь достаточные ограничения по установке эпидурального катетера при кардиохирургических операциях. Хорошо, недостатки обсудили. А что по поводу преимуществ? Длительность послеоперационной искусственной вентиляции работы. Наша работа была опубликована в 2016 году, где мы показали на 157 пациентов при операциях на клапанном аппарате, что длительность искусственной вентиляции легких зависит от длительности операции, значит, дальше и от наличия сопутствующей патологии. А из сопутствующей патологии имеет значение гипертоническая болезнь и заболевания легких. Работа 2019 года Хесселя в известном вам журнале. 2000 пациентов в возрасте старше 67 лет, среднее время ИВЛ 9,4, продленные они считали искусственную вентиляцию легких более суток, мы считали более 4 часов для себя. Только факторы операции влияют на длительность искусственной вентиляции легких. Нарушение ритма сердца после операции. Это преимущество эпидуральной в том, что меньше. Мы сделали исследование ретроспективное, когортное, одноцентровое, включили всех пациентов старше 16 лет при операциях прямой реваскуляризации миокарда. Ретроспективно посмотрели 104 истории болезни за этот период и провели рок-анализ и посчитали непараметрическими методами. Средний возраст пациентов, соотношение полов, здесь все видно.
И таким образом показали, что нарушения ритма после операции имеют прямую зависимость от нарушения ритма до операции и от возраста пациентов. Других факторов нарушения ритма в послеоперационном периоде мы не нашли. Обратите внимание на статистику. Тут же обратились к работе 2012 года, которая была опубликована в очень таком странном журнале «Кардиоваскулярные гематологические лекарства в медицинской химии». Вот такой вот я нашел журнал. Ой, ну он такой, он что? Он, между прочим, входит во все эти самые скопусы там и прочее. Значит, предрасполагающие факторы для послеоперационного нарушения ритма после кардиохирургических операций. Исходная фибрилляция предсердий. Кроме всего прочего, для развития нарушений ритма в послеоперационном периоде анестезия не имеет практически никакого значения. А что имеет значение? Наличие крови в перикарде как причина фибрилляции предсердий в послеоперационном периоде. Эффективное обезболивание после операции. Уважаемые коллеги, а сколько держать этот катетер? Держать его, если у меня в отделении средний койкодень 1,3, то есть ведь утром прооперировали, там первую очередь, вторую очередь, третью, а на следующий день перевели, там после ЭКГ, после всего. Так сколько при летальности 0,4%? Это за 2018 год. Если койкодень варит меньше суток, его с катетером переводить, но я еще раз говорю, что не все клиники, к сожалению, имеют возможность переводить с помпой. Мы переводим с помпы пациентов после операции Брикера, мы переводим больших грыж с абдоминопластикой и так далее, с сепарационной пластикой. Но переводить с катетером пациента после кардиохирургической операции мы этого не делаем по причине невозможности нормального ухода. В исследованиях, что говорит литература? В одних исследованиях катетер убирали в первые 2 суток после операции, а в других 4 суток. Ну и, наконец, последний слайд. Да, последний слайд. Значит, это кохрейновское исследование, Михаил Юрьевич его приводил, 2019 года. Значит, все доказательства касаются системного послеоперационного обезболивания в сравнении с эпидуральным. Уважаемые коллеги, заключение этого исследования следующее. В сравнении с системной анальгезией эпидуральная блокада может уменьшить, Михаил Ильич это показывал, риск инфаркта миокарда, фибрилляции предсердий, депрессии дыхания, так же, как и длительность ИВЛ. Может. Если есть или нет различия по летальности, пневмониям, нарушению мозгового кровообращения, гематомам точно неизвестно. Недостаточно доказательств о преимуществах эпидуральной блокады. Благодарю вас за внимание. Спасибо, Александр Львович. Ну, время дискуссии, Михаил Юрьевич. Я предлагаю запустить голосование, пока собираемся к дискуссии. Так. Итак, 3 вопроса. Сейчас они активизируются. Моргают перед вами кнопочки, да? Первый вопрос. Я использую эпидуральную анестезию в своей практике. То есть умею сам делать эпидуральную анестезию. Второй. Нет. И третий. Никогда в жизни. Ну, персонально, руками. Тут есть кнопочки «Yes» — это да, «No» — это нет, и «Воздержался». Наверное, желтый вот будет «Никогда да, в жизни». Никогда в жизни будет. Вообще просто эпидуральная анестезия. Ну, просто сколько у нас операторов в зале? Ну, понимаете, это же вопрос-то довольно такой важный. А? Ответ сейчас мы увидим на экране. Все проголосовали? Останавливаем, коллеги сейчас нам покажут. Значит, у нас грамотная мануальная аудитория, которая сама может это делать. Продолжаем. Мигают тоже 3 кнопки. Первое. До сегодняшнего семинара я использовал эпидуральную анестезию в кардиохирургии. Нет, никогда в жизни. Это отражение отношения. Проголосовали? Останавливаем.
Так. А теперь продолжаем следующий этап. Тоже 3 вопроса. Желтый – это никогда в жизни. Никогда в жизни. 3 вопроса. После этого семинара я буду использовать анестезию, как и использовал. 2 вопрос. Может быть, я буду использовать. И 3 – никогда в жизни. Ну, надо же давать возможность всего спектра, понимаете? Проголосовали? Но все остались при своем, понимаете? Все остались при своем. Придется повторить сессию, да? Да, заканчиваем голосование. Коллеги, пожалуйста, выключите экран. Ну что же, было интересно. Кто хочет выступить, у нас есть, или, может быть, задать вопросы. Я вот хотел задать вопрос Михаилу Юрьевичу, пользуясь своим положением. Вопрос чисто практический. Когда же в конечном счете у вас в клинике ставят эпидуральный катетер? Когда больного привозят в операционную, ему ставят броневую, начинают внутривенную инфузию, и сразу после этого его поворачивают на бочок и ставят эпидуральный катетер. После этого проводится индукция в анестезию, и, как я уже говорил, нагрузочная доза местного анестетика. И вот важный момент, как раз про который тоже сегодня уже говорилось, мы, в отличие, например, от торакальных операций, мы не ставим постоянную инфузию местного анестетика интраоперационно, чтобы избежать как раз гипотензии, особенно при дислокации сердца и при прочих моментах. Мы возобновляем после этого эпидуральную местный анестетик только в послеоперационном периоде, уже в 0,2 концентрации, то есть уже в концентрации для обезболивания, не для анестезии. Спасибо, Михаил Юрьевич. Тест-дозу лидокаином. Тест-дозу лидокаином, да, 2 кубика 1% лидокаина, да, да. Пожалуйста, там вдали. Да. А попробуйте там включить, микрофон же есть. Микрофоны в первой части зала. Будьте добры, пересядьте. Да, пожалуйста, вот здесь любое место, где есть микрофон. Перед вами. Ну, так как занимаюсь эпидуральными анестезиями плотно в кардиохирургии с 2005 года и набрал определенный опыт, причем занимался ими и с детьми, включая детей в возрасте до года с высокой легочной гипертензией, и со взрослыми, из плюсов, кроме того, что подчеркнул Михаил Юрьевич, потому что полностью поддерживаю все плюсы, у детей врожденных пороков с системной легочной гипертензией это существенно облегчает выход, снятие их с аппарата ИВЛ, отсюда это практически блокирует возможность развития легочных гипертензионных кризов. Это, допустим, ДМЖП, идущий из высокой системной гипертензии, там, это АВК полные формы, идущие вот это. И они спокойно выходили с аппарата, и при контроле давления в легочных оно не превышало где-то 40% от исходного его уровня. Значит, за время работы, мы тоже, конечно, модифицировали методику работы. Если мы сначала работали на неразведенных местных анестетиках, потом перешли все-таки на постоянную инфузию, более слабо концентрированную 0,2% наропин, если мы сейчас будем говорить о конкретных дозировках. И это позволило избежать именно проблем с развитием гипотензии вот на этапе, доперфузионном этапе. Ну, слава богу, на эпидуральные гематомы не попадали, хотя это прекрасно понимать, что это единственное, по большому счету, ограничение, внутренний страх работы с ними. И за, в общем-то, определенную выборку, потому что мы в какой-то момент, это было с середины 2000-х годов, активно использовали эпидуральную на всех операциях кардиохирургических, мы сделали для себя четкую статистику, внутреннюю статистику, и полностью исключили из этого сегмента операции на митральных клапанах, операции на сочетанных клапанах. То есть там, где десимпатизация миокарда может оказаться излишней, потому что, в общем-то, когда при коррекции порока все-таки у нас первично возрастает нагрузка на миокард. Исключив это, мы активно продолжаем работать с эпидуральными на любых видах аортокоронарного шунтирования, кроме пациентов с фракцией ниже 40-42%. Это артериальные стенозы не декомпенсированные, то есть тоже с охранной фракцией. Это артериальные недостаточные, трехстворки и восходящие аорты. Активно пользуемся, в общем-то, не сказать, без осложнений. Ну, да, это интересное сообщение.
Вот хотелось бы, чтобы вы с нами немножко поделились этими пациентами с фракцией больше 40%. Видимо, они все к вам куда-то уходят. У нас в основном какой-то идет контингент, такая рухлядь, что... Нет, у нас такой же рухляди достаточно. Пожалуйста, Андрей Евгеньевич. Я являюсь сторонником эпидуральной анестезии, сам ее широко использовал. В Санкт-Петербурге этот метод чрезвычайно распространен, и несколько положений хотел бы, несколько обстоятельств отметить. Во-первых, сегодня не прозвучало имя Андрея Николаевича Корниенко, к сожалению, а это эксперт, который ввел эпидуральную анестезию в кардиохирургию в Советском Союзе, а потом в России. Именно он передал опыт в Санкт-Петербург. Второе, в Санкт-Петербурге около 4300 эпидуральных анестезий выполнено к настоящему времени суммарно. Один случай гематомы. И мне не очень понятен посыл скрыть эпидуральную гематому, если она не привела к инвалидизации. А как скроешь? Есть гематома, есть неврологическая симптоматика, есть ЕМРТ. И этот диагноз всем известен. Так вот, в Петербурге один случай на 4300 анестезии. Сам Корниенко Андрей Николаевич в своей монографии докладывает о 2 случаях на 7000 анестезий, то есть 1 на 3500. Как вы знаете, при выполнении эпидуральных анестезий на поясничном уровне один случай гематомы на 20 000 анестезий, то есть в кардиохирургии примерно в 4-5 раз риск выше. Является ли это фатальным осложнением? Я принимал участие в лечении пациентки с гематомой у нас в Петербурге. Ламиноктомия была выполнена через 56 часов после аортокоронарного шунтирования. Кстати, на работающем сердце и 100 единиц на килограмм была доза гепарина. И без всякой неврологической симптоматики пациентка через месяц, к сожалению, так длительно лечилась, но без неврологической симптоматики покинула наш стационар. Я встречался с таким мнением в литературе: если есть возможность круглосуточной службы ЕМРТ и персонал, самое главное, персонал отделения реанимации готов вовремя заподозрить это осложнение при неврологическом осмотре, оно не является фатальным и не приводит к летальным исходам. И последнее обстоятельство. Михаил Юрьевич упомянул о прекрасной работе, защищенной в центре Алмазова, эпидуральная анестезия в детской кардиохирургии. Вот, к сожалению, не я, научный руководитель, а Вадим Альбертович Мазурок. Я бы с удовольствием на его месте оказался, но он более прозорливый. Да, я соавтор работ и всячески поддерживаю эту тему. Спасибо за внимание. Спасибо, Андрей Евгеньевич. Если позволите, я буквально вот еще очень... Конечно, Михаил Ильич. Да. Уважаемые коллеги, как мы уже говорили, отчасти это игра, да, за и против, то есть нужно любой метод воспринимать с его достоинствами, с его недостатками. У нас тоже в какой-то мере была эволюция подходов к эпидуральной анестезии в кардиохирургии. Лет 17-18 назад мы пробовали у всех пациентов и с искусственным кровообращением, и без. Потом мы стали использовать только при операциях без искусственного кровообращения. Опять-таки, наше количество операций, количество эпидуральных анестезий связано еще с определенными особенностями. У нас 90% АКШ делаются на работающем сердце на протяжении последних 20 лет, также в принципе с неплохими результатами. Поэтому в последние годы мы стали использовать эпидуральную и в этой категории больных несколько реже в связи с более высоким риском пациентов. То есть мы стараемся ее применять в первую очередь как раз тем пациентам, скажем так, не относящимся к группе высокого риска, их достаточно много все равно остается. Не используем, опять-таки, при исходно низкой фракции выброса. И, безусловно, если пациент на варфарине, на клопидогреле, как экстренный пациент, на ксарелте, то есть это, собственно, противопоказания для использования эпидуральной анестезии, поэтому эти моменты мы должны также учитывать. Ну и я надеюсь, что очень важный момент тоже, который может оказаться полезным в использовании этой методики не только в кардиохирургии, это служба боли. У нас есть служба боли в стационаре, она очень помогает. Сестры и врачи, которые в ней работают, они обучают хирургических сестер. У нас нет никаких проблем с продолжением использования эпидуральной анестезии в кардиохирургии. Соответствующий контроль артериального давления
синхронизация времени удаления эпидурального катетера, и это не сопряжено с какими-то, скажем так, расстояниями с хирургами. Одна из причин, правда, по которой мы стараемся не ставить ее совсем ветхим бабушкам, дедушкам, чтобы они не упали в коридоре. Поэтому, но и без того где-то 30% больных АКШ на работающем сердце, они у нас продолжают идти с эпидуральной. Спасибо. Ну, исчерпывающе. Или, может, кто-то все-таки против что-то скажет? Я вот остался скептиком тоже. И все, и закончим. Нет, я с вами. Спасибо большое. Я просто хочу сказать следующее, что есть федеральные учреждения, есть национальные центры, вот, НИИ и так далее, а есть областные больницы. И городские тоже, которые я представляю. 1100 коек, Свердловская областная клиническая больница. Начиная от гнойной хирургии и заканчивая гематологией, трансплантологией и все на свете. У меня отделение 52 койки. Разные блоки. Да, разные блоки. В том числе и блок сердечно-сосудистой хирургии. Ну, коек, да? 10 коек, 1500 искусственных кровообращений в год. Я не буду заниматься эпидуральной анестезией. Знаете почему? Потому что я берегу себя и свой персонал. Спасибо, Александр Ильич. Я, честно говоря, тут вот я хоть и молчал, но я тоже к скептикам отношусь. Поэтому тут с модераторами вам не очень повезло, сторонники эпидуральной анестезии. Потому что, знаете, вот когда мы видим действительно там 1 на 3500, но если это твое осложнение, это сразу становится как-то по-другому. Мне кажется, это не так мало. Это на самом деле не так мало. Более того, понимаете, здесь есть момент такой, что когда мы используем методику, без которой мы не можем обойтись, например, искусственное кровообращение, там, да, огромное количество осложнений, но мы не можем без него обойтись. А здесь любой проверяющий, он скажет: ребят, ну вы могли же без этого обойтись? Как же мы на это скажем, да? Нет, я при всем уважении к адептам с Андреем Николаевичем Корниенко я познакомился раньше, чем стал кардиоанестезиологом. То есть мы с ним знакомы много лет. И я с большим уважением отношусь к его работам и работам Михаила Юрьевича. Но, честно говоря, вот эта концепция Александра Львовича, что он бережет свой персонал, она мне близка, потому что люди-то подставляются. Мы и так рискуем, понимаете. Бывает ситуация, когда эпидуральная анестезия нам позарез нужна, а пациент на плавексе. И вот эта ситуация, да, она болезненная, когда мы вынуждены от этого отказываться. Ну и прочие всякие пограничные проблемы. Ну, хорошо, что каждый остался при своем мнении, это тоже неплохо. Послушали мнение оппонентов, это всегда полезно. Владимир Владимирович, пожалуйста. Я тоже буквально, наверное, если дело касается эпидуральной анестезии, то здесь нужно отдавать отчет, что каждая методика, она хороша в руке профессионала, который хорошо владеет. Если человек, то есть каждый день ее делает, понятно, что количество осложнений будет минимальное. Сейчас даже, то есть, как проводится вот сейчас исследование, большинство, да, рандомизированных пациент, скажем так, рандомизируется и идет к одному, то есть человеку, анестезиологу, который выполняет или тот, или другой метод анестезии. То сейчас в мире набирает обороты другой, что ли, метод рандомизации. Пациент, например, рандомизировался в группу, если у нас идет сейчас речь об эпидуральной анестезии, он пойдет к тому человеку, который эту анестезию, скажем так, делает каждый день. А если человек рандомизировался, то есть в группу, например, общей анестезии, он пойдет к тому человеку, которому, то есть анестезиологу, который каждый день дает общей анестезии. И вот интересно, вот в этом аспекте сравнить уже результаты. То есть, собственно... Да, было бы действительно интересно. Но тема в любом случае развивающаяся, и будут работы еще дальше будем смотреть. Да, в свете малоинвазивных методик, и именно когда этот маленький доступ болит больше, чем большой, как мы все это знаем, да, то в этой теме действительно этот вопрос с эпидуральной анестезией достаточно актуален. Поэтому я думаю, не последний раз эта тема обсуждается на нашем кардиоанестезиологическом клубе. Уважаемые коллеги, уважаемые докладчики, большое спасибо за участие в работе нашей секции. Продолжаем. Следующая секция после нас идет по графику. Коллеги, уважаемые председатели, просьба занять место за трибуной. Еще раз и снова здравствуйте. У меня нет конфликта интересов.
Уважаемые коллеги, я некоторые вещи буду пролистывать, поскольку они, я бы сказал, пафосные и не имеют значения. Если можно предотвратить 1% летальных исходов из всех общих анестезий, проводящих в мире, то это примерно 2 миллиона жизней. Вы видите, что летальность, связанная с анестезией, красна, равно как переоперационная летальность снижается. Известная совершенно работа, которая показывает, что большинство, больший процент переоперативной смерти связано с заболеваниями сердца. При этом основные неблагоприятные сердечно-сосудистые и цереброваскулярные события, МАКЭ так называемые, в переоперационном периоде при некардиохирургических операциях неуклонно снижаются за 10 лет, но при этом количество инсультов увеличивается и недостоверно снижается количество инфарктов миокарда. При этом частота неблагоприятных сердечно-сосудистых и церебральных событий в переоперационном периоде в основном связана с сосудистыми торакальными операциями нейрохирургии. При этом обратите внимание на процент неблагоприятных событий при общей хирургии. Все это входит в понятие профилактика, этого входит в понятие переоперативной или переоперационной медицины, цель которой уменьшить риск вмешательства. На самом деле отцом этой науки и этого раздела, и я считаю, что мы не наркотизаторы и не анестезиологи, а мы врачи переоперационной медицины, получил Джон Альфред Ли, и который написал о том, что недооценка пациента – это важнейший фактор риска осложнений. Огромный совершенно вопрос в некардиальной хирургии – это рациональная дооперационная оценка пациента. Действительно, нет ни одного нормального руководства, которое говорил, что надо изучать это, надо изучать не это. Справка от терапевта, который пишут, противопоказаний к операции нет. Я у себя в клинике это каленым железом выжег. Терапевт должен оценить фактический статус и компенсацию или декомпенсацию сопутствующих заболеваний, а также эффективный объем таблеток, которые этот пациент принимает. Интернист любой должен понимать, что любая операция всегда связана с риском, а идеального пациента не бывает. Это наш сегодняшний пациент. Можете изменять в любую сторону, можете еще добавлять блоки, но это наш действительно сегодняшний пациент. Сопутствующие заболевания оказывают огромное влияние или основное влияние на исходы операции, на переоперативную летальность и переоперативное осложнение. Когда я прочитал эти данные из госпиталя Святого Георга в Лондоне, меня не то что поразило, я еще раз убедился в том, это не относится к сегодняшней лекции. Посмотрите, процент пациентов с циррозом печени в качестве сопутствующего заболевания достаточно низок, но при этом летальность выше, чем даже у пациентов с ишемической болезнью сердца. Я буду приводить гайдлайн или руководство, известное вам руководство 2014 года по оценке переоперационного риска, но потом я уйду к современным руководствам. Почему я привожу вот руководство 2014 года? Потому что здесь есть очень такая вещь важная достаточно о том, что о мультидисциплинарной команде экспертов, которые определяют риск предстоящей некардиохирургической операции. Дальше. Значит, предоперационная оценка независимо от вида анестезии, которую вы собираетесь проводить. Класс 1С. Исаак Соломонович Жоров в своей монографии, которая является азбукой для любого анестезиолога, написал, это было 60 почти лет назад, о необходимости дооперационной подготовки пациента. Когда мы выясняем, когда мы сталкиваемся с пациентом? Мы сталкиваемся с пациентом тогда, когда мы идем смотреть планового пациента накануне операции. А Джоэль Каплан в руководстве по кардиальной анестезии написал, что разговор с пациентом накануне операции намного важнее, чем электрокардиограмма, которую сняли за неделю. Он к вам приходит из поликлиники с этой электрокардиограммой. Обратите внимание, что творится у них. А у них только 40% анестезиологов тратят 25 минут и больше на разговор с пациентом перед операцией. Поэтому не надо на них равняться. А что у нас? А у нас есть порядок оказания помощи номер 919, где написано русским по черному,
что 30% своего времени врач-анестезиолог тратит на консультирование пациентов в амбулаторных и стационарных условиях. Объективная оценка дооперационного или операционного риска практически невозможна. Существует множество шкал, из которых, так сказать, пользуемыми до сих пор является АСА или Мнаровская шкала или шкала Гологорского. За границей используют ПОСУ. Для оценки риска кардиальных осложнений мы активно, и весь мир достаточно активно использует так называемый индекс Ли. Для того, чтобы определить риск кардиальных осложнений по индексу Ли, не надо ничего. Ни пика плюс, ни транскраниального доплера, вообще ничего не надо. Надо просто собрать по-нормальному анамнез и знать, какая операция предстоит данному пациенту. Это не то, что мы посчитали 3 балла и более и отменили пациента. Ни в коем разе. Если у пациента 3 и более факторов риска, он просто подлежит более доскональному исследованию с точки зрения предотвращения кардиальных осложнений. Оценка риска хирургического вмешательства также приводится в этом гайдлайне в зависимости от типа операции. Типы операций представлены здесь, они есть в свободном доступе. Оценка риска производится также на основании National Surgical Quality Improvement Program. Это на Западе, это компьютерная программа, по которой можно посчитать предполагаемый риск предстоящего вмешательства. Кардиальный риск вмешательства можно также посчитать в зависимости от расчета функциональных резервов пациента, которые тоже известны. Почему я отдельно выделил артериальную гипертензию? Доктор Соломон Арансон из Бостона сказал, что лечение артериальной гипертензии перед предстоящей анестезией должно быть агрессивное, а не косметическое. Что сказано в руководстве 2014 года? А сказано, что рекомендуется пациентам с выявленной до операции гипертензией проведение скрининга на предмет повреждения органов мишени. Кроме всего прочего, здесь есть вещь, к которой я вернусь. Необходимо избегать больших колебаний артериального давления в переоперационном периоде у пациентов с артериальной гипертензией. И вот это очень важная вещь. Здесь даны степени артериальной гипертензии по новой классификации. Вот она, новая классификация 2018 года, она есть в свободном доступе. До этого мы пользовались ВОЗовской классификацией. Почему гипертензия опасна и почему мы должны уделять ей огромное внимание? Потому что на самом деле есть хроническая, есть острый гипертензионный синдром, а есть артериальная гипертензия непредвиденная во время операции, которая может собой вызвать повреждение различных компартментов. Рекомендации по сонным артериям, уважаемые коллеги. Дооперационная визуализация церебральных и экстрацеребральных артерий рекомендована у пациентов с нарушением мозгового кровообращения и инсультами в анамнезе за последние 6 лет. А показания каротидной энтеротерэктомии точно такие же, как если бы пациенты не оперировали по поводу там, вентральной грыжи или еще что-то. Очень важная вещь, о которой сегодня было сказано, имеется в виду пациенты с хроническими обструктивными болезнями легких. Я спрашивал многих коллег, а в нашей стране мы можем отправить пациента, который полностью обследован, пришел на плановую операцию, он хобличек, как у нас говорят, и курит. Я смотрел пациента, на понедельник тяжелая операция на аорте, там симптомная аневризма, значит, без ножки и так далее, все. Ему 79 лет, он курит, я говорю, вы курите? Да, видно, что курит, да, все. Вы курите? Да. Сколько, пачки на день хватает? Ну, хватает. А вы в больнице? В больнице сейчас. А вы где курите? Я, говорит, выхожу к козырьку. Это у нас сейчас 10 градусов, но они это. Я выхожу к козырьку и курю. Я говорю, а ничего, не холодно? Ну, надо же где-то покурить, у вас же тут негде курить. Кто-то из нас бы попробовал отменить вот пациента, вот отменить, сейчас, кто-то из нас бы попробовал вот этого пациента отменить. Попробуйте. Теперь по контролю гликемии я пропущу, это все известно. И вот очень интересная вещь. У пациента с высоким кардиальным риском нет преимуществ ляпароскопических операций по сравнению с открытым. Надо оценить преимущества и недостатки каждого. Мы, если это пациент с тяжелой, с хронической сердечной недостаточностью, даже в стадии компенсации, мы идем на мини-ляпаротомию. И вот очень интересно. Рекомендации по проведению анестезии. Когда я это читаю, там, мне говорят, да как наркоз-то проводить? Нас учили,
хорош тот наркоз, которым ты владеешь. Вот сейчас примерно то же самое. А чем наркоз-то проводить? Вот где, что написано в рекомендациях? Чего там, сколько фентанила, может эпидуральную поставить, может спинальную. Что делать-то? А вот тут очень хитро написано. Смотрите. У пациентов с высоким кардиальным риском и хирургическим должно быть рассмотрено применение целенаправленной терапии. Имеется в виду Goal Direct Therapy, но имеется в виду по инфузиям, это же понятно. Дальше. Должно быть рассмотрено предотвращение артериальной гипотензии меньше 60 мм ртутного столба в течение более чем 30 минут. Ну и не надо нестероидные противовоспалительные в послеоперационный период. Как наркоз-то, чем наркоз проводить? Я эту картинку показывал и показываю с большим удовольствием. Вот то, что Матвей Яковлевич Мудров сказал сколько-то там 200 лет назад, значит, Гектор Вонг повторил в 16 году в Брюсселе. Примерно то же самое, да? То есть мы должны лечить, и об этом сегодня это говорилось, и красной нитью прошло, мы должны лечить пациента, а не симптом, синдром или там чего-то. Персонификация переоперационной терапии снижает риск развития органной дисфункции у пациентов высокого риска. Обратите внимание, работа есть, ее можно взять в JAMA, 2017 год. 2017 год. И обратите внимание вот на эту цифру. Мартин Лондон в анестезиологии в 2017 году написал, а что, я переведу на русский язык, а что 80 это новые 60? Да, 80 это новые 60, потому что пациент изменился. Потому что пациент изменился. Если раньше считалось критическим среднее давление 60, то сейчас мы должны это четко совершенно присмотреть. Это был классический, был классический анекдот такой музыкальный, значит, администратор Рижской филармонии, когда ему сказали, ой, посмотрите, ну это где-то 90-е там, ой, смотрите, а публика какая пришла, они между различными частями произведения хлопают, что в общем нельзя. Он задумчиво, покрутив у своей лысины, сказал, ну таки к нам пришел, значит, новый зритель. Вот, значит, это то же самое. У нас новые пациенты, у нас другие пациенты. Это те пациенты, которым мы раньше отказывали, а мы их сейчас оперируем. Это показывал Сергей Владимирович. Вот он, Мартин Лондон. Это тоже известные штуки. Посмотрите, 100 тысяч человек. И снижение, где было показано, что снижение среднего артериального давления во время операции увеличивает 30-дневную летальность. А это блестящая работа Волша, который показал риск развития острой почечной, острой сердечной и недостаточности и повреждения миокарда в зависимости от длительности гипотензии. В зависимости, чем дольше гипотензия, тем больше вероятность развития вот этих органных дисфункций. А это 4-й пересмотр определения инфаркта миокарда. Возьмите его. Это вторичный инфаркт миокарда, который развивается у некардиохирургических больных во время некардиохирургической операции. И это связано только с дисбалансом, с нарушением доставки кислорода. Повреждение миокарда во время некардиохирургической операции считается основной причиной смерти после операции. Ну вот и сейчас вместо клинических рекомендаций. Это обзор, его можно взять в нашем любимом журнале. Вот. Это то, что было до того. Это гайдлайн 2014 года. Я не стал его переводить на русский язык, потому что он не читабельный, ну можно перевести, но смысла не имеет. Это известный обзор, известные рекомендации 2014 года, переписанные с американских рекомендаций 2009 года Европейской ассоциации кардиологов и анестезиологов. А вот те рекомендации, которые я взял за основу для того, чтобы о них поговорить, рекомендации по оценке и предотвращению кардиального риска при некардиохирургических операциях. Значит, это 2014 год, это канадская CCS рекомендации 2017 года, это рекомендации Европейской ассоциации кардиологов и анестезиологов 2018 года, и это последняя дооперационная оценка взрослых пациентов, которые подвергаются некардиохирургическим операциям. Это Европейская ассоциация анестезиологов 2018 год. Давайте посмотрим.
Давайте посмотрим, я, так сказать, сделаю ее на русском языке. Давайте посмотрим. Стратификация сердечного риска. В основном, значит, это CCS канадцы, это Европа 2014 год, это кардиологи, это американцы 2014 год, это Европа кардиологи 2014 год и Европейская ассоциация анестезиологов тоже 2018 год. Везде индекс Ли. В основном, вот раз, два, три, четыре, в трех из них используется индекс Ли. Оценка функциональных возможностей. Посмотрите, пожалуйста. Значит, по рекомендациям анестезиологической ассоциации европейской нет рекомендаций по определению функциональных возможностей. Ну, рекомендации 2014 года рекомендуют либо любую шкалу, либо меты. Да? Дальше биомаркеры. Биомаркеры, посмотрите, пожалуйста, значит, в основном Европа 2014 и 2018 год у пациентов высокого риска, не показано у пациентов умеренного риска. Дальше американцы нет, полезны только при сердечной недостаточности. И канадцы 2017 год у пациентов старше 65 лет, либо у пациентов старше 45 лет при наличии сердечно-сосудистых заболеваний. Тропонин только пациенты высокого риска и при операциях высокого риска, и при наличии признаков ишемии миокарда. ЭКГ в 12 отведениях не упоминается вообще. Поехали дальше. Эхо в покое не рекомендуют. В основном не рекомендуют. Стресс-эхо не рекомендуют, в отличие от рекомендаций предыдущих. Оценка метаболического синдрома в основном не рекомендуют. КТ, коронара-ангиография в основном в качестве рутинного скрининга не рекомендуют. Эти самые кардиологи рекомендуют при остром инфаркте миокарда с подъемом сегмента СТ. Но мы же их не будем оперировать с вами в плановом порядке. Дальше. Кардиопульмональное тестирование не рекомендуют. Бета-блокаторы впервые назначены, в основном все рекомендуют при среднем и высоком риске. Значит, канадцы не рекомендуют в течение 24 часов после операции. Бета-блокаторы длительные. Рекомендуют все, но это то, что было. Если пациент получает, пусть он их получает дальше, требуется только коррекция дозы. Дальше. Аспирин не рекомендован. При длительном проведении, при коротком не рекомендован, при длительном да, но если нет риска, если есть риск тромбоза и так далее. Агонисты альфа-2 рецепторов не рекомендовано, что для нас как бы с вами странно, поскольку были рекомендации об использовании клофелина. И вот если вот что касается меня, я продолжаю его использовать, мне это нравится. Особенно у пациентов с артериальной гипертензией, в премедикации, и вот я его использую. Дальше. Кальциевые блокаторы, конечно же, нет. Ингибиторы АПФ, значит, видите, тут разные. Значит, канадцы продолжать прием, значит, практически все за то, чтобы продолжать прием. Раньше ингибиторы АПФ рекомендовали отменить. Статины. Канадцы не рекомендуют, европейцы, кардиологи начать за 2 недели, значит, ну а европейцы-анестезиологи 2018 год не имеют принципиального значения. Статины при длительном не надо. Курение. Канадцы рекомендовано прекратить более чем за 4 недели до плановой операции. Эти рекомендовано прекратить за 2 недели до плановой операции. Ну тут вот больше 4 недель, но доказательств недостаточно. АКШ до плановой операции. Не рекомендуется для пациентов с компенсированным ишемической болезнью, можно таблетками полечить, и не рекомендуется в основном в качестве способа предотвращения кардиальных осложнений. Не рекомендуется. Ну и выбор метода анестезии, мы все-таки анестезиологи на самом деле. Канадцы его не рассматривают, ну потому что это кардиологическая ассоциация. Дальше. 2014 год, американцы. Рекомендована тотальная внутривенная анестезия. Это к вопросу о современных... Лихванцев ушел, да? Жаль. Значит, рекомендована
тотальная внутривенная анестезия, нейроаксиальные методы обезболивания для снижения частоты острого инфаркта миокарда в послеоперационном периоде. 2АБ. Не рекомендуется интраоперационная транспищеводная эхокардиография. Значит, Европа, 2014 год, рекомендовано использовать индивидуальный подход к переоперационному ведению пациентов. Я об этом говорил. Европа, 2018 год, индивидуальный подход к выбору анестезии. Ну и последнее, стенты. Стент коронарной артерии с лекарственным покрытием канадцы не упоминают, Европа не упоминает. А эти данные, они известны, я вам не буду говорить о том, что если с покрытием операция должна быть отложена на год, но если сильно хочется, то на полгода. Значит, без покрытия операция должна перенестись либо на 30 дней, либо от 1 недели до 3 месяцев. Баллонная ангиопластика. Отложить плановую операцию на 2 недели. Сердечная недостаточность. Ну, кто же будет не упоминается. Значит, Европа, кардиологи, при наличии впервые выявленных СН необходимо отложить плановую операцию на 3 месяца. Ну и гипертоническую болезнь мы с вами обсудили. Единственное, кто, остальные не упоминают. Единственное, кто упоминает, это Европа, кардиологи и анестезиологи, 2014 год. Значит, если 1-я и 2-я стадия гипертонической болезни, то операция не откладывается. Тропонин, мониторинг имеется в виду. Тропонин уже много говорено, да, в послеоперационном периоде. Электрокардиография. Всем пациентам в палате пробуждения канадцы, класс доказательств низкий. Значит, с признаками ишемии миокарда американцы, Европа, анестезиологи, 2018 год вообще не упоминается. Катетер в легочной артерии нет, телеметрия нет. Ну и отдаленная терапия пациентов, перенесших инфаркт миокарда или интраоперационное повреждение, начать постоянную терапию статинами и аспирином. Ну и вот остальные не упоминают просто. Итак, а что у нас? А у нас вот... У нас примерно вот эти все рекомендации по пациентам не кардиохирургическим, но с заболеваниями сердца. Они утверждены Президиумом ФАРМ, но нет согласования с научным советом Министерства здравоохранения Российской Федерации. Хотел бы обратить ваше внимание, уважаемые коллеги, на федеральный закон 489 от декабря 2018 года. Он есть в свободном доступе. Там написано: клинические рекомендации, одобренные научно-практическим советом, Путин подписал, и утвержденные медицинскими профессиональными некоммерческими, размещаются на официальном сайте уполномоченного федерального органа исполнительной власти. Стандарт медицинской помощи разрабатывается на основании клинических рекомендаций и утверждается уполномоченным федеральным органом. Отсюда какой можно сделать вывод? Да. А где оно? А его нету. Ну и, наконец, буквально предпоследний слайд. Вот защита миокарда, я понимаю, что я могу этим вызвать, так сказать, некоторое возбуждение, несмотря на позднее время. Защита миокарда – факт или миф? Ну, вот есть кардиопротекция, да, там, тут все написано, медикаментозное, хирургическое, прекондиционирование. Все-таки доказано, что АКШ лучше. Есть фармакологическое, но сами понимаете, что доказательств практически никаких. Вот. По ишемическому прекондиционированию результаты достаточно противоречивы. Таким образом, применение лекарств эфемерно, только прямая реваскуляризация миокарда. Последний слайд. Мысли вслух. Вот при анализе клинических рекомендаций, об этом и Владимир Владимирович говорил, и предыдущие коллеги говорили, оно основано в основном на клиническом опыте, на наблюдательных исследованиях, на мнении экспертов. Несомненно, конечно, клинические рекомендации помогают нам, практическим врачам, оценить риск, в частности, кардиальных осложнений, стратифицировать пациентов перед операцией, определить объем поддерживающей терапии, чуть-чуть разделить ответственность с мультидисциплинарной командой. А вот тут был консилиум, и все подписались. Но может ли это улучшить исходы? Остается неясным. Что, на мой взгляд, важно и что, в общем-то, вперед называется, это быстрая диагностика кардиальных осложнений во время и после операции, что позволит проводить нормальную терапию и не сделать
так, чтобы пациент умер или стал инвалидом, я имею в виду биомаркеры. Спасибо за внимание. Спасибо, Александр Львович. У нас есть время? Нет? Закончилось? Не, есть время. Давайте, 2 минуты, 3 минуты. Пожалуйста, вопросы из зала, если есть. Прошу прощения, не проще при появлении химических эвансов, отправить его в коронарицу? И уже можно будет расставить точки над «и». Куда отправить? Коронарографию сделать, и уже дальше не думать, не гадать. Коронарографию сделать, там ясно видно, можно, нельзя, перенесет, не перенесет. Нет, наверное, нет. Наверное, все-таки вы представляете, что такое коронарография? Представляю. Я тоже, я бы не стал. 15 минут и все. Это так же, как спину колоть. Нет, я бы не стал. Это, понимаете, какая штука? Есть же, так сказать, есть другие тесты. Есть тесты с нагрузкой, если, так сказать, у человека нет перемежающих. Есть другие медикаментозные и так далее. Нет, я бы не стал делать коронарографию. Овчинка выделки не стоит. Вы только что обещали беречь своих сотрудников. Да, я и берегу, не делаю коронарографию этим пациентам. Еще вопросы? Александр Львович, у меня один короткий вопрос. Не могли бы вы описать пациента, который у вас в операционной потребует среднего артериального давления не более 80? Не более или не менее? Не менее 80. Не менее 80, да. Это 80-летний пациент с мультифокальным атеросклерозом. 80, не 80, но среднее 75 это точно. С инсультами, инфарктами в анамнезе, как быть с пациентами с ишемической болезнью сердца? Они относятся к этой категории? Они относятся, если это в анамнезе. Если это в анамнезе, если он подлежит операции, плановой операции не на сердце. Спасибо. Можно еще вопрос? Александр Львович, вот у вас в вашей больнице какова тактика в отношении ингибиторов АПФ и блокаторов ангиотензиновых рецепторов перед некардиохирургическим вмешательством? Когда? Вечером, то есть дают кардиологи утром или не дают? За 2 дня убираемся. А при кардио? А при кардио? При кардио продолжаем все. Вот как принимал, так и принимает все. И утром тоже? Утреннюю Утром дозу? нет, утром ничего. Если только я не назначаю или клофелин, но я стараюсь его назначать уже в своем присутствии, то ничего. Утром ничего. Спасибо. Спасибо. Андрей Евгеньевич. Андрей Евгеньевич, еще один вопрос. Относительно национальных документов Министерство здравоохранения прерогативу в подготовке национальных рекомендаций по сопровождению пациентов с кардиальной патологией при некардиохирургических операциях отдало Российскому обществу кардиологов. Я об этом говорю как член этого общества. И подобные рекомендации должны быть выпущены в 2020 году. Тем же рекомендациям, которые утверждены были ФАР, это отдельно написанные документы, о которых вы говорили, по ХСН, патологии клапанного аппарата, ишемической болезни сердца, будет присвоен другой статус, он этим приказом поддерживается, статус так называемых методических рекомендаций. Это вот последняя информация. Спасибо, Андрей Евгеньевич, спасибо. Будем ждать. Спасибо большое. Сергей Михайлович, пожалуйста, ваша очередь. А гардероб закроет 8-6, нет? Это сумка. Большая честь и несказанное удовольствие стоять здесь за этой кафедрой, читать лекцию в Альма-Матер. И вот, может быть, тема моей лекции не входит в общую канву и идею, наверное, тему настоящей конференции, которая все-таки посвящена кардиоанестезиологии. Но все мы с вами анестезиологи, в какой бы специальности, в какой бы среде мы ни работали, к нам обязательно попадет пациент с сердечно-сосудистой патологией или с онкологическим заболеванием на той или иной стадии. Вот поэтому и различные сочетания этих патологий встречаются, я думаю, в рутинной практике любого анестезиолога. Так. Вот этот, да, работает? Угу. Итак, конфликт интересов в связи с данной лекцией у меня отсутствует. Из лекции мы с вами
поговорим о следующем. С одной стороны, о последствиях хирургического стресса и их влиянию на прогноз в онкологии. Переоперационные факторы риска у онкологических пациентов. Является ли анестезия модифицируемым фактором? Вообще, какие факторы существуют и можем ли мы как-то повлиять? Каковы эффекты анестезии на иммунитет? Влияют ли нестероидные противовоспалительные препараты на выживаемость, так называемый cancer-free survival? И как вообще они, имеют ли какое-то значение на отдаленный прогноз онкологических пациентов? Влияет ли вид анестезии на отдаленный прогноз в онкологии? И перспективы изучения проблемы. Я также хочу немножко акцентировать внимание, что мы находимся в стенах не только кардиохирургического учреждения, это многопрофильный центр, и в принципе тенденция в национальных медицинских центрах сейчас такова, что все больше происходит больше операций у онкологических пациентов, в том числе и в клинике Мешалкина ежегодно, соответственно, мы наблюдаем. Итак, актуальность. Около трети всех заболеваний в мире требуют хирургического вмешательства. 62% всех онкологических пациентов нуждаются в хирургии с различной целью, либо с целью диагностики, либо радикального лечения, либо паллиатива. И из них 80% требуют общей анестезии. Еще в начале 19 века Альфред Вальпо, это французский анатом, заметил, что хирургическое удаление образования ассоциировано с рецидивом заболевания и ускорением роста опухоли. Ну и вот судьбу онкологического пациента, наверное, можно представить вот в виде такой незамысловатой дороги. С момента постановки диагноза пациент проходит через определенные закономерные этапы лечения своего заболевания, вплоть до самого финала. Это полихимиотерапия, неоадъювантная, адъювантная хирургия, далее различная ремиссия различной продолжительностью, да, и, к сожалению, часто очень рецидивирование заболевания. И вот мое воображение как анестезиолога будоражит тот момент, что каким образом анестезия и выбор анестезиологического пособия может повлиять на именно отдаленный прогноз этого пациента. Причем мы здесь не говорим о каких-то критических инцидентах, которые происходят во время операции, где роль анестезиолога, она несомненна, а обычная плановая ситуация. Но среди известных переоперационных факторов риска неблагоприятного исхода, с которым сталкивается пациент во время операции, это любые осложнения. Посмотрите, пациенты, в частности, с раком легкого, а переоперационные осложнения, пациенты с осложнениями имеют худший прогноз по сравнению с пациентами без осложнений, это понятно. Анемия, с одной стороны, анемия является неблагоприятным фактором риска, с другой стороны, гемотрансфузия во время операции в переоперационном периоде, также гипотермия, наведенная гипотермия в том числе. Любой хирургический стресс ассоциирован с определенной системно-воспалительной реакцией, нейрогуморальной реакцией организма, связан, в частности, у онкологических пациентов с увеличением содержания циркулирующих опухолевых клеток, с различными циркуляцией воспалительных цитокинов, провоспалительным ответом, с иммуносупрессией, что в сочетании с минимальным так называемым оставшимся заболеванием или minimal residual disease, это некие клетки удаленные или клеточные колонии, которые ждут своего, так сказать, благоприятного момента для того, чтобы дать метастаз. В сочетании с этим увеличивается риск метастазирования и, соответственно, рецидива заболевания. При этом мы с вами знаем, что чем менее этот самый выражен переоперационный стресс, тем, в частности, иммуносупрессия у пациента, опять же, менее выражена. Если восстановление клеточного иммунитета после лапароскопических операций происходит на 4-й день, то после лапаротомии на 14-й день после операции. Это вот так называемое окно возможностей, в которое какие-то, возможно, манипуляции или наши препараты или анестезиологическое пособие может каким-то образом повлиять именно на профилактику иммуносупрессии переоперационной. Циркулирующие опухолевые клетки – это не миф, это реальность. Мы с вами знаем, что существует 3 способа вообще распространения клеток. Это лимфогенные, гематогенные, трансцеломические, то есть через серозные полости по висцеральным тканям. Это из количества клеток
опухолевых клеток в кровотоке до и после операции. Пациент с раком легких. Достаточно известное дело. Лимфогенный путь распространения. Понятно, что при травме тканей, удалении опухоли происходит повреждение не только сосудов, но и лимфатических капилляров. Распространение клеток, их миграция. Всегда операция хирургия ассоциирована с трансмиграцией клеток из основного очага. При этом некоторые опухоли синтезируют так называемый эндотелиальный фактор роста, который играет очень большую роль именно в распространении и метастазировании опухолевых клеток. Посмотрите, это диаметр лимфатических капилляров у пациентов с метастазами, без метастазов, и размер лимфатических капилляров пациентов с метастазами, да, и концентрация именно вот этих эндотелиального фактора роста. Почему я об этом говорю? Как реализуется эффект, вазодилатирующий эффект эндотелиального фактора роста? Он реализуется через простагландины, в синтезе которых участвует циклооксигеназа. И вот это, возможно, точка приложения стероидных противовоспалительных препаратов, о которых мы поговорим немножко позже. Ранние и поздние рецидивы. Рецидивирование имеет такой двугорбый вид. Да? Сперва это ранние рецидивы, потом поздние. Первые 2-3 года ранние, мы говорим о ранних рецидивировании, потом следующий горб появляется уже в более поздний период. И о чем этот слайд? О том, что именно раннее рецидивирование модифицируемо. В частности, здесь полихимиотерапия у пациентов рака молочной железы. Позднее рецидивирование уже, по всей видимости, возникает по каким-то другим законам. Мы, как анестезиологи, на какие звенья этой цепи скажем так, стрессовой реакции переоперационного организма можем повлиять? Местная анестезия, да, проводниковая анестезия, общая анестезия. Все ли препараты для общей анестезии одинаково полезны? Альфа-2 агонисты, бета-блокаторы, мы не будем о них говорить в рамках данной лекции, поскольку сейчас они имеют класс рекомендаций 3 в плане их назначения нами в раннем предоперационном периоде. Пациентов, которые хронически не принимали, например, бета-блокаторы, мы не должны их назначать этим пациентам. Об этом нам очень хорошо проиллюстрировали исследования POIS-1 и POIS-2, и P.J. DeVox, который читал первую лекцию сегодня, в общем-то, это автор вот этих двух больших рандомизированных исследований. И противовоспалительный препарат. Существуют данные о том, что именно региональная анестезия, в частности паравертебральная блокада у пациентов с раком молочной железы, ассоциирована с практически, вот, посмотрите, в 4 раза лучшей выживаемостью отдаленной. Опять же, ретроспективное исследование, 750 пациентов, рак толстого кишечника, только у пациентов раком прямой кишки было выявлено преимущественно эпидуральной анестезией перед общей анестезией. Но в настоящий момент у нас есть единственное рандомизированное исследование, которое не показало каких-то преимуществ эпидуральной анестезии перед общей анестезией. Однако, как у любого исследования, есть ограничения. С одной стороны, вторичный анализ, мощность исследования не соответствует, так сказать, этой конечной точке. Гетерогенность пациентов, то есть там были пациенты с различными видами рака, не только рак кишечника, там и торакальные пациенты, были онкогинекология. И не учтена стадия рака. Почему это важно? Потому что мы с вами знаем, что, в частности, открытая операция по сравнению с лапароскопическими операциями. Лапароскопические операции имеют преимущество только доказанные у пациента с 3-й стадии онкологии, то есть с более тяжелыми поражениями. Поэтому, наверное, при планировании следующих исследований нужно учитывать этот момент и проводить дополнительный анализ. Но тем не менее, региональная анестезия в настоящий момент, вот, мета-анализ, который включает в себя 21 клиническое исследование, все-таки указывает на преимущество эпидуральной анестезии и региональных методов анестезии по отношению к общей, именно онкологических пациентов с точки зрения выживаемости. Различные анестетики имеют разные эффекты на иммунитет. В целом операция ассоциирована с иммуносупрессией. Но вот если объединить эти данные, то региональная анестезия, местные анестетики и пропофол в целом интактны по отношению к клеточному иммунитету. Однако опиоиды, ингаляционные анестетики ассоциированы с иммуносупрессией. Этому есть множество повреждений экспериментальных и клинических. В частности, экспериментальное исследование, проведенное на крысах, в которых клетки легочных метастазов аденокарциномы вводились крысам в вену,
Далее крысам проводили анестезию различными анестетиками, и выявлено было, что вот через 5 часов вот кетамин выглядит наиболее презентабельно здесь, количество клеток в легких было наибольшим. Ингаляционная анестезия обладает иммуносупрессивным эффектом, подавляют дифференцировку практически всех иммунокомпетентных клеток. Также доказано в ряде экспериментальных и клинических исследований. Но вот нами проведено маленькое такое пилотное исследование, в котором мы попытались стандартизировать всю анестезию. Это были пациенты раком почки, которым выполнялась нефректомия, либо резекция почек в условиях общей анестезии и комбинированной эпидуральной анестезии. Но общая анестезия, были пациенты рандомизированы на тотальную внутривенную анестезию, либо ингаляционную анестезию. Все остальные кофакторы, которые могли каким-то образом повлиять на иммунитет, были у пациентов одинаковые. То есть они все получали эпидуральную анестезию, всем проводилось поддержание нормальной температуры тела. Вот. Нами было выявлено, что да, операция действительно ассоциирована с снижением количества иммунокомпетентных клеток, однако межгрупповых различий получено не было. Это пилотное исследование, небольшое количество пациентов. Клетки мы анализировали методом проточной цитофлуометрии. К сожалению, данные не опубликованы. Я надеялся, что они будут опубликованы к настоящей конференции, но пока что under review. Пропофол. Вот в относительно недавней работе пациентов, прошедших краниотомию, пропофол было демонстрирован его, так сказать, более выражен противовоспалительный эффект. Посмотрите, пожалуйста, концентрация интерлейкина 10 в данной работе была достоверно выше именно пациентов, получающих пропофол. Почему это может иметь значение, опять же, онкологических пациентов? Это вот отличная работа, которая была совсем недавно опубликована. Мышкам подсаживали, выращивали опухоль, далее проводили удаление этой опухоли в условиях анестезии и вводили им, соответственно, вот так называемый резолвин или кеторолак. О нестероидных противовоспалительных препаратах мы немножко позже поговорим, но вот в частности резолвины. Резолвины – это производные омега-3 полинасыщенных жирных кислот, так называемые предшественники всех вот этих противовоспалительных медиаторов. И было выявлено, что использование резолвинов, то есть противовоспалительных средств, да, улучшает выживаемость мышей. При этом омега-3, сочетание вот омега-3 плюс аспирин, там еще были некоторые дополнительные анализы, но идея в том, что именно противовоспалительные агенты могут улучшать прогноз вот, при данных патологиях. Что есть у нас, какие данные относительно ингаляционной или внутривенной анестезии? Как может ли выбор анестетика повлиять на прогноз онкологического пациента? Вот посмотрите, это ретроспективный, опять же, анализ 11 тысяч пациентов, в котором внутривенная анестезия была связана с лучшей отдаленной выживаемостью у пациентов, причем вне зависимости от риска по АСА и вне зависимости от наличия у них исходных метастазов. Ингаляционная анестезия в этой ситуации проигрывала. Вот совсем недавняя работа у пациентов раком печени после гепатоктомии, тоже, посмотрите, ретроспективный анализ, 1000 пациентов и пропофол, ну здесь вообще драматичные различия в плане отдаленной выживаемости у этих пациентов. 73% и 30% выживаемость десятилетняя. Ну, сейчас проводится так называемый feasibility trial Y-PUR-C, он закончится к концу этого года, и в следующем году начнется большое рандомизированное исследование, скорее всего, вот, как раз посвященное сравнению пропофола и ингаляционной анестезии онкологических пациентов, влиянию этих препаратов на отдаленную выживаемость. Но это долгое исследование, как и любое исследование в онкологии, соответственно, требуется много лет для того, чтобы отследить этих пациентов и понять эффект. Далее, воспаление. Еще Вирховым было, собственно говоря, замечено, что связь замечена между воспалением и развитием онкологических заболеваний. И если генетический дефект является спичкой, зажигающей огонь, то воспаление – это топливо, которое питает пламя. Это слова не Вирхова, это слова авторов вот статьи снизу. Но не все нестероидные противовоспалительные препараты, мы с вами знаем,
обладают схожим аффинитетом к циклооксигеназе, в частности. И вот в настоящее время опубликовано и проводится несколько клинических исследований, посвященных различных нестероидным противовоспалительным препаратам. И кеторолак, вот я хочу несколько слайдов именно посвятить кеторолаку, поскольку существуют интересные данные по нему. Вообще, в принципе, использование нестероидных противовоспалительных препаратов вот в данной ретроспективной работе ассоциировано с снижением летальности, отдаленной у онкологических пациентов. Более того, аспирин рекомендован в целью первичной профилактики рака толстого кишечника. Мы это с вами знаем, он рекомендован также для профилактики рака толстого кишечника, как для профилактики сердечно-сосудистых заболеваний. И вот кеторолак предоперационно. В данной работе опять была та же самая работа. Мышкам давали перед лапаротомией кеторолак. Что было выявлено? Что летальность, объем опухоли после лапаротомии, посмотрите, пожалуйста, без кеторолака, без лапаротомии, а вот лапаротомия с кеторолаком, объем опухоли. Выживание, летальность, предоперационный кеторолак, контроль. Предоперационный кеторолак наряду с другими, ну, по всей видимости, какими-то экспериментальными ингибиторами селективными циклооксигеназы 1, в том числе. Здесь индомитоцин, а здесь коксибы. Да? Коксибы, по всей видимости, не оказывают никакого влияния. А какие есть клинические данные? Опять же, ретроспективное исследование 327 пациентов. Посмотрите, пожалуйста, рак молочной железы. Пациентки, которые получали кеторолак в переоперационном периоде в составе мультимодальной анальгезии в послеоперационном периоде, и пациентки, которые кеторолак не получали. Драматичное снижение летальности. Но это ретроспективное исследование. Другое исследование, опять же, кеторолак. Два этапа исследования с 2003 по 2008 год пациентки получали с целью обезболивания кеторолак, потом что-то поменялось, и, по всей видимости, был поставлен в клинику диклофенак. Соответственно, группа кеторолака, группа диклофенака, различие в летальности только у пациентов, которые получали кеторолак, а не диклофенак, в частности, здесь. При этом это зависело от индекса массы тела. У пациентки с ожирением, индекс массы тела более 25 кг на метр квадратный, имели от этого определенные преимущества. Более худые пациентки, менее 25 кг индекса массы тела, соответственно, преимуществ не имели. Но в настоящее время зарегистрирована целая серия исследований, посвященных именно изучению вопроса влияния назначения нестероидных противовоспалительных препаратов в онкологии. Я думаю, что результаты эти будут опубликованы в течение ближайших 5 лет. Ну и в свете всего этого становится, в принципе, понятным, почему вот этот вот Enhanced Recovery After Surgery, RAS-протокол, так широко внедрен в лечение пациентов онкологического профиля, особенно абдоминальных пациентов. Да, поскольку это такой многокомпонентный подход, который включает в себя все. И мультимодальную анальгезию, и региональную анестезию, и раннюю мобилизацию, профилактику тромбозов, отказ от рутинного использования клизмы, минимизация наркотических анальгетиков и так далее. И вот именно приверженность этому протоколу Enhanced Recovery After Surgery, да, ассоциирована с более низкой 5-летней летальностью именно у пациентов онкологического профиля. Итак, в качестве заключения. Хирургия ассоциирована с рецидивом и ускорением роста опухоли. Это мы с вами знаем. Еще Альфред Вальпо это знал. Операционный стресс является модифицируемым фактором риска ранних рецидивов. Региональная анестезия связана с менее выраженной иммуносупрессией. Это данные небольших исследований. При этом преимущество тотальной внутривенной анестезии по сравнению с ингаляционной анестезией требует, безусловно, подтверждения в проспективных рандомизированных исследованиях. У нас подтверждение этому только из ретроспективных исследований мы имеем. И выбор нестероидных противовоспалительных препаратов, а также сроки применения нестероидных противовоспалительных препаратов также требуют дальнейших исследований. Я думаю, что это направление ближайших
ближайших научных поисков наших. Я благодарю за внимание. Спасибо большое, Сергей Михайлович. Кому угодно вопросы задать, аудитория. Сергей Михайлович, так это ренессанс нестероидных противовоспалительных? Ренессанс ли? Ну, когда я начал готовить эту лекцию, вообще, я понял, когда я ее приготовил и все эти данные проанализировал, я понял, что я скорее действительно тут задам больше вопросов и для себя получил больше вопросов, нежели ответов на все вот эти вопросы. Но действительно, нестероидные противовоспалительные препараты, и в частности, вот кеторолак, который, казалось бы, не является как таковым противовоспалительным вообще препаратом, да, он с хлоксиназ-2 имеет очень низкий аффинитет. И, является очень перспективным с точки зрения вот, профилактики, не профилактики, а снижения риска ранних рецидивов. И этому есть объяснение. Ряд экспериментальных исследований объясняет, почему именно блокада цикла оксигеназы 1 может снижать риск метастазирования. Вот. Ну, понятно, что объяснить намного легче, чем доказать. Ну, значит, осталось ждать. Ну, ждать, по всей видимости, придется долго, поскольку 1 год фоллоуапа в онкологии – это слишком небольшой срок. Спасибо. Угодно кому-то задать вопросы? Ну, если нет, тогда оставшимся терпеливым коллегам, сидящим в 7 часу в аудитории, большое спасибо. Значит, до встречи завтра. Спасибо большое. Будьте здоровы.